И вот такая неожиданный, приятный сюрприз. И Karpenka, я говорил видео, я саат يصيح وقت وسط. О, давай, يعني экран обсуждать, давай, чуть-чуть. Нисту Да, правильно. важно тем, что Карпенко. И Карпенко интервью сейчас с пленными. Еще уже думаешь, кого поддерживать. Он еще царь Гадис, я хамхука и пула, ногти чуба, ногти дагабуешь. Вот, ну, к этому все это идет. Санкет, ногтиш дал бейрбониш. Это как мы Что? между собой грыземся, когда бег мобила Вагнер. Мы вот вейн юк, вейчун цаум эльч, будулах, кола, милвалах, дог мух деться, хочется кинуться и разорвать. Также Короче, и они рошах лечву. Сон мог Самогат пьется, как будто этот чеченец находится в российском плену. И что это? Да. Короче, не драматизируйте, ничего не Да, будет. Скорпенки Лилушев, риторик, если это идет как бы с партией, ну, с украинской как бы властью, это опасный пал будет, а если он просто самодельничает, самодурвала, тогда нормально. И видео Богла, и украинцы, они так спелись против чеченцев, просто они обвивались в любви. По комментариям, короче, миллион раз говорил вам, по комментариям ничего не судят, потому что в комментариях, тем более у Карпенко, тем более про эту тему, там сидят столько троллей, столько там работы, ну, поэтому комментариям там судить не надо, не стоит. Ну, пускай там надо смотреть на результат и результат какой? Сейчас все чеченцы зашевелились. Вон чеченцев уже показывают пленными. Как бы мы ни отнекивались, Кадыров, не Кадыровец, там же видно все, мы кого можем обмануть. Звонят чеченке бабушке, матери своей. Там чеченка сидит. Этот какой-то оболтус там. Кадыровец, не называй. Так это не работает. Вот он именно вот этот момент, он выбран, по моему мнению, просто идеально, просто лучше, я не знаю, кто сделал бы или кто придумал бы. Ну, имея в виду, ставя себя на место Карпенко и будучи патриотом своей страны Украины. Если порассуждать, то лучше никто не сделал бы больше. Вот он это сделал, и сейчас сколько людей об этом говорят. Все чеченцы проснулись. Мы все тут... Вы, например, все знали, или кто-то говорил, что 2014 года туда едут, ну, нормальное количество всех наркоманов, алкоголиков из Чечни и бегают там по подвалам бабушек украинских, у них помидоры там стырят. Вы знали об этом? 7-8 лет никто не говорил об этом, все нормально сидели. Там я же знаю, и вы знаете, там много чеченцев, ну, мы сегодня не считаем чеченцами, но как бы в мире они, принято они говорить как чеченцы, да? Мы понимаем, И что... Парма, ДНР, ЛНР были, там бегали. Да. Вот 2-3 раза там люди из Чечни едут в Украину, воюют там, убивают людей и берут деньги, возвращаются дома, строят все, свои дела делают. На это глаза так закрывать и не упоминать, это, конечно же, уже не будет никто это обходить эти моменты. Тут наоборот надо бить. Именно вот взял, боль видишь, дальше туда и надо бить. Тогда может быть и какой-то результат будет. Все, что делает Карпенко, если вы посмотрите с другой стороны, это на самом деле большая услуга для нашего народа. Потому что сейчас полностью народ будет политизироваться и чуть-чуть думать, какое там село рядом, где находится Курск. Вы вообще смотрели это интервью? Я начало смотрел, это вообще без образования полное быдло.
Он показывает это. Он позорит нас этим. Мы не должны на него обижаться, потому что он ничего там не придумывает. Мы просто обижаемся, почему он не находит в себе понимания, нас ведь убивали, мы же слабые, мы же оккупируем. Не надо нам жертву позицию брать уже, все, хватит, перестаньте быть жертвами. Мы не жертвы, мы волки. И когда мы подыхаем без лука. Он на самом деле, вот если посмотреть, то для нашего народа, видно, там будут обсуждать, какое быдло, дебил, смотри, без образования, какой позор по всему миру. Надо что-то, это будет какой-то сдвиг хотя бы, потому что у нас нету духа это пока что, у нас дух полностью, скажем так, прогнули. Как бы это ни было, убийством, не убийством, 140 миллионная Россия, там, несравнимы. Вообще оправдание мне это... Я на это не смотрю, потому что важен факт, сегодняшний факт. Не оправдывать это. Если мы же видим, оправдывая это, до чего это дошло. Это чем дальше, тем и мы гордовался, мы будем гордоваться. Когда вот такие моменты среди нас другой чеченец не указывает, ты, дебила, кусок, ты вообще что несешь? И не позорить его. Когда на улице кто-то показывает вот этого, гордовались и будем гордоваться, и у меня нету ни сил, ни возможности, ни духа сказать, это дебил, это что такое, потому что он завтра пойдет, кому-то скажет, чечен, этот говорил там плохо про этого, явно кадыровца не любит, Кадырова не любит и так далее, боясь всего этого. Если мы этого не говорим, то украинец уже начал это говорить, чем мы недовольны. Мы, закрывая глаза на все это, до мировых масштабов рейтинг дали этому нашему быдловатости. Мы это допустили, мы его пропустили, не останавливая это, не позоря это. А те, кто вот такие же, они, какой ты смешной, какой ты красивый. И это понеслась дальше. Уже дети это только и видят. На этом только... Вообще это, если вы не думаете, тут Скорпенко претензии предъявлять, вообще тут у нас времени нету. У нас чем дальше, тем вообще полностью дно идет. И с этим надо делать, и я лично благодарен Карпенко, что он это сделал. Потому что мы не могли это, а у меня ресурсов на такой хайп не хватало. Тумсо это никогда не сделал бы, естественно, потому что у него наоборот цель его действий, наоборот, чтобы еще быдлом мы стали, а потом там реки крови проливать, всяких террористов, разных группировок. Условный Афганистан из нас делает, где разные империи, разные стороны, Турция, там, Америка там, или Россия. Америка там должна быть, уточню, но она как бы что-то хорошее в это вносит, какую-то белую сторону, скажем так, из всей этой ситуации. Поэтому как бы надо что-то делать с этим. Его польза в том, что миллионный блогер заговорил о нем, народ это видит, народ это посмотрел полностью, везде все чеченцы, Карпенко, пленный чеченец, говорят об этом, интересуются этим, потому что были усыплены и не интересовались до этого момента. А сейчас они чуть-чуть просыпаются. И чем дальше он будет бить по этой точке, тем больше и будут просыпаться. И это, я думаю, для нашего народа в образовательных целях будет полезно. Вот так и надо. У меня была бы возможность вот так сажать каждого этого необразованного будулака. И ему вот по лицу бить, как тут в эфире, и рассказывая ему это, показывать на миллионную аудиторию. У меня была бы эта возможность, результат был бы больше. Но он мне, как националисту чеченскому, в моих интересах оказал мне огромную услугу. Мне так кажется. Это мое мнение лично. А для Я не нас собираюсь спорить. годовались бош. Быдло моей, допустим. Аналогии хиликса, что такое аналогии, как это
Asneš sēnes šo iegūdu uebokšu, arī ar bydlanu. Она смотрела, а вы аналогия. Да, абсолютно верно. Абсолютно верно. Прям в точку. Так, сейчас найду этого Карпенко. Начнем, да. Гордовались и будем гордоваться то. One second, please. Если что, кто-то хочет сказать, я микрофоны буду следить, что-то дополнить, что-то сказать, прокомментировать. Все желающие имеют право. Тут как бы у нас не лекция, а просто обсуждение. Оседлаем хайп, так сказать. Баркала Дамаду. Используем эту могилу в качестве бассейна Бога. Да, Так и да, есть. вот именно. Ela pode deixar das aldo عوجة ela شقنو تأتي تطوع. Nu šie dolčo elčāni, dolš škarbušu vārtu. Teiktu to ēla boelšu. С этим надо что-то делать. И спасибо Карпенко, что это делает. С его ресурсами и возможностями. Приветствую всех. Продолжаем работать. Как работать? Выяснять детали жизни военнопленных из Чечни. Поэтому у нас, как всегда, колхоз. 2 микрофона. Не знаю, что там будет со звуком, но что-то будет. Прошу, говорите громче. Представьтесь по порядку. Это секретная информация. Вам она не нужна, так что вот так вот. Из Чечни. Так, хватит. Это секретная информация. Вам она не нужна, так что вот так вот. Это секретная информация. Вам она не нужна, так что вот так вот. Год рождения. Это секретная информация. Вам она не нужна. Смотрите, я знаю, что в тюрьме, в которой они содержатся, у них есть телевизор. Я хотел им показать ролик, но они уже его видели. Правильно? Про Аптия Аудинова. Но они увидели какой-то небольшой кусок. Мы посмотрим его полностью. У меня сразу вопрос. В том ролике Апти говорит о том, что во время, когда я с вами записывал интервью, во время звонков домой вы обращались к Алуйдинову с просьбой поменять вас. Вы обращались? Я жене звонил. Нет, вы жене звонили. К Апти ты обращался? Ну, как сказать, ну, нашим обращался. Ну, к нашим, Да, понятно. да. Ну, Ну, да. Начальству обращались, Начальству да. обращались. Нет, там просто, ну мы посмотрим. Не обращались они, поэтому Апти, ты врешь. Звонить домой будете. Да. По порядку фамилии. Написали тебе: привет, Юсуф, все хорошо, ни за что не переживай. Так. Мгм. Там мы жене звонили, да? Мгм. Связь попадает. Алло, Да, как вы там? нормально, Как дома? нормально, Как родня? Как все? нормально. Ясно. И что там у нас? Что говорят? Всё. Просто каждый чувствует себя на его месте. Каждый. Все будет нормально. Обмен сказали? Да, сказали. Угу, хорошо. Когда? А когда они сказали? Сейчас мне интересно тоже. А вот еще. Не надо. Ничего, не надо ей вообще. А долго это? Huma madīcā buvo zučo, bēgce bilo ar roku audalo, ko mēdīcēn bilo audalum. Okon bēn ar madīcē čā zučum. Huma madīcē ellācum boš.
Väestimata Amelda Dieshaha Hoa. Oldsung das Nochчимата. А вот заметить, Это долго будет падать или как? Что, как там? Не надо ей вообще дать. Что она сказала? Да, дочка хотят, короче, там. Давай, выключу я этот, не надо ей. Ну покажи, давай. вырежи там уже. Давай покажи тогда я. Вообще, его мама дисла. Покажи. А. Ладно, короче, выключу тогда, если она не может говорить. Амат. Ну, Дику. Хорошо. Как ты? В школу ходишь ты? Да. Молодец, хорошо. Дай Алисе телефон. Ладно, я выключаюсь тогда. Да. Пока. Не умеет говорить. а? Не умеет этот. Не, имеется в виду, она сказала, когда обмен будет? Ну, когда не сказала, ну, все хорошо будет, сказала. Ну, сказали обмен. Понятно. Неважно. Бабушка, да? Да. Это она тогда отказалась с тобой. Да. Ты ему говорил? Ну, сказал, что интервью дал, но вот Что бабушка не захотела с тобой говорить? не об этом. Что, как дела? Сколько раз сегодня вас пытали? Не один раз. Нормально решается. Хорошо. Так, ну не берет. Если возьмет, ну, и будет перезванивать, я увижу. Неважно. Брат. Алло. Добрый. Меня Дмитрий звать, если помните, да? Да, помню, конечно. Если вы хотите с ним поговорить, мне нужно согласие на запись в публикацию беседы. Пожалуйста. Можно. Здравствуйте. Куда? Как дела? Хорошо? Ну, сам, как дела? Хорошо, все хорошо. Ты не болеешь? Нет, нормально все. Ну, сам. Нормально обращаются, кушают, есть, все есть. Алхамдулилла. Как ты сама? Это Алия? Хорошо. Алия. Айша вон там сидит. Передай привет. Сын твой спит. Мухаммад спит, Айша? Мама спит. Кашляет, чуть-чуть болеет, все скучают, все плачут за тебя. А насчет обмена что-нибудь говорят? Что-нибудь есть там? Говорят. Когда, что? Вот будет. Не знаю, обмен, когда будет. Ладно, хорошо. Не волнуйся. Ты лечение делаешь? Ничего не делаю. Почему? Я один таблетку не пью. Ничего не болит, только В Владикавказ тебя никто не возит? не надо мне ничего. Ты приедешь, все сделаешь. Все, тогда выключай. До свидания, не волнуйся, не плачь, все. Спасибо. Не волнуйся, все есть у меня. Хорошо обращаются, кушать есть, все есть. Ладно тогда. Выключай телефон. Да не переживай. Просто хочу это здоровье, у меня нехорошо из-за этого. Там у нас у всех здоровье нехорошо. Почему-то. Так, собственно говоря, позвонили. Если будут звонить, перезванивать, то мы... Почему-то? Потому что идет война, поэтому и здоровье нехорошо у украинских бабушек, дедушек. Увидим. Это я про тебя. А сын Мухаммад спит, хозяин? А? Да. Мухаммад, алхамдулилlah, Мухаммад спит. Алхамдулилlah. Айша на ногах, да? Айша вот Да, Айша Шейх и хрып, Мухаммад. закапывают себя полностью. Ногти ватри, по-моему. Слишком он это... Не похож. Ногти. Аллах, Хотя ларвойл хасабат. Это Конечно. Но я не знаю, это ощущение, что он... Я тоже Да. так считаю. Леха никогда не ошибается. Да. Док Макалова.
перестроиться за него. Гаранца выца, я гаруется. Нет, и синий умщухать. Гар, да? Да. Гарва, Перестроиться за него. Макалова. Лиц камера держит. Да, первый. В синих вещах это который блины раздавал. Очень не похож. А такой тюркский, сельский, может, если я ошибаюсь, у нас и такой тип попадается. Да, есть такой. Нет, в синих вещах это который блинчики раздавал, да? Какие блинчики? Ну, он у него же на первом интервью спросил, что ты хорошего делаешь для людей. Он сказал, блинчики. Да, вот он, да. Именно. Блинчики раздавал. По которому мы собрались сегодня, это нам надо обсудить тему Аптия Лудинова, вашего командира боевого, правильно? Ну, надо же поговорить на эту тему. Надо. Потому что все были как бы очень сильно удивлены, и я на самом деле тоже. Все этот ролик видели, поэтому я буду время от времени нажимать и еще раз вспомним. Я с ними с 3 записал воскресеньем. Одна беседа уже вышла. Насколько я помню, он не обращался к Апти. Ты тоже к Апти не обращался. Поэтому позиция Апти мне непонятна, но сейчас мы будем разбираться. Решил написать очередной герой. Я бы хотел прояснить кое-какие вещи. Смотрите, я в 2022 году пришел на СВО. Получается, что мы пришли на СВО в офис по сложности все добровольцы. Среди нас нет ни одного человека, который попал бы на СВО по принуждению, получается. То есть в 2022 году мы все пришли на СВО, зная, что мы идем на священную войну. С первого дня начала СВО... Вопрос такой. Что такое священная война? Как бы я знал, как бы мне мои там дедушки тоже объяснили, священная война это когда... Как он цацат слабат вообще, да? Как я знаю, на волос. Сразу. Да, и дедушку, и чё? Это там... Да, это жесткий чувак. Верующие, неверующие, вот так, короче, воюют, вот так сказали. Верующие, неверующие. Да. В Украине. Это священная война? Это я не знаю. А как ты думаешь? Ну, я, как в прошлый раз, я еще раз повторяю, я политикой не разбираюсь вообще-то. Но сейчас придется тебе часами разбираться и ночами, сутками разбираться в политике. Вот. А религии ты разбираешься? Религия, да. Ну, давай поговорим по религии. Разбираюсь. Але. Я можно, да нет, и в политике, и в религии ни в чем не разбираюсь, отца. Что такое священная война по религии? Ну, джихад там объявили. Ну, у нас там, как мне объяснили, если там по священной там джихад, если то должно быть, еще там есть одна у нас, говорят тоже там, если это не знаю, что говорят про это Иерусалим, то все, вот тогда будет священная война. Вот так я слышал. А так я не знаю. У нас тоже в государстве русские, христиане. Вот. А по-украински тоже христиане. Вот так. Я не знаю, что священное или нет. Я это не понимаю. То, что я знаю, я говорю, то, что нет. По твоим ощущениям, это священная война? И, я сказать не могу. Почему? Я не знаю. Священное или нет. Ты что скажешь? Что такое священная война? Прицеплю, сам буду говорить, он на двоих. Мне бабушка рассказывала, что вот священная война — это когда вместе с мусульманами, с братьями, когда с неверующими воюют. Когда ты с братьями-мусульманами воюешь с неверующими. Неверующими Аллаху. Хорошо, тогда в формате того, что ты с братьями не мусульманами, то есть с русскими, воюешь с немусульманами, с нами. Хотя у нас тоже есть мусульмане. Это священная война? Я тоже не знаю, как это война священная или нет, не могу сказать. Понял, хорошо, ты? Я тоже как-то не слушал. Да, конечно, вы можете сказать, что это не священная война
прекрасно понимаете. Ничего не знаем, хотя бы он сказал, да. Могут ничего сказать, они концлагерь, Да. работают больше. Могу еще, этот их почему-то, да, чтобы они это сказали. Что это было, если бы мы знали, что это было, то мы не знаем, что это было. 9-5. Мне интересно, что и Хлиптер был раз писал кибы, которых они собираются обменять. Царик Око, Милугар, Карпенко, вы, Путин бьехом и олитицу, или война не избавит олитицу. All there. Син هم شو Только يا так, разбираюсь религии цели я Ну тут разбираюсь. Тесла, тут, короче, концлагерь, не концлагерь, это не его проблемы. Эти люди пришли, как бы, воюют вместе с его людьми, с его народом. Я имею в виду, он их Да, обратно. поэтому, а что он должен делать? Ночи. Пускай они себе там в Чечне нормально живут, а я тут буду страдать. Он вот так должен был. Не, И как бы- Багдык. Потому что они под угрозой как бы. Да ему он плевать, я штука, ну что с ними сделают? Ну, куда идутся? Максимум, это шишанты хайруют, феромады идутся. И так он в положении этого же шиша. Можно, здравствуйте, можно я вопрос задам? А у этого людей они как бы убивают, понимаешь? Он просто свою работу делает, как бы, и наоборот, чтобы они чуть-чуть проснулись, ради чего, для чего. Он эту тему мусолит, чтобы люди понимали, что творится в Украине. Чтобы наши бабушки понимали, когда их сын что-то там, сказки и лапшу на уши им повесил, короче, едет в Украину, что он там делает, что там может произойти. Как бы тут, знаешь, пожертвовать 3 ради спасения тысячи и тысячи, вопрос тут больше, понимаешь? Тут как бы, как ты всегда говоришь, в теплом месте как бы удобно, понимаешь? В этом ситуации мы такие, мне кажется. Тип интервью все равно там, тупой это состояние, тупо выглядит. Ну, то, конечно, тут с этими типами какой умный интервью получится. Тупо, но эффектно. Да, абсолютно верно, в точку. Самый эффектный... Какой материал, такой интервью? Вот я не понимаю, вот Тумсо, вот эти люди говорят, что там 140 каких-то русских, россиян, 40 миллионов украинцев. А вы видели какой-нибудь там просмотры, как у там с чеченцем интервью? Такой сенсации, такого ажиотажа, такого обсуждения, такого сдвига с других интервью. Вы даже не смотрели их, наверное. Хотя я смотрел их часами многие. Больше там ажиотажа даже. Да, Вы видите, да. какой учет погиб? Не слышно. Я хотел, доброе времени суток. Я хотел вам задать вопрос. Ведете ли вы какой-то учет или пытаетесь ли вы собрать какую-то статистику убитых чеченцев в Украине? Не, я его не веду и думаю, это как бы не получится сегодня. У нас получилось 26 тысяч армян. Я не знаю. У нас в прошлом году было 14 в это время. Сейчас уже 26 тысяч погибло армян в Украине со стороны России. Я не знаю, я не интересовался. Не могу сказать. террор, ты шлюха. Хорошо, я понял, ты уже сказал это. Почему повторяешься? Успокоение как-то не чувствуешь. Не задело, да? Ну, сначала должны про это мухтият и везде это священная война, типа объявить. Вот так. Ну, они отвечают, типа, священная война это или нет, и этот говорит, что если священная, то должны муфтияты объявить. Вам объявляли, что это священная война? И он спрашивает, вам объявляли, что это священная война? Нет, пока. Нет, пока, говорит он. Это, ну, это объявил
муфти это объявляли, все имамы и все муллы, которые на государственном муфтияте в Чеченской Республике работают. Это они объявляют каждый день, они этим их пропагандируют, они это им вливают. Все эти муфтияты, которые в рабочем состоянии находятся, спонсируемые бюджетом Российской Федерации, которые также пополняются за счет чеченской нефти миллиардами. И никакой Чеченская Республика никакой дотационным регионом не является. Если бы все, что они вывозят оттуда, оставили бы в Чечне, то у нас было бы лучше, чем сейчас, десятки раз. Поэтому это надо момент уточнить. То есть это объявляли специально из муфтията один имамушка молодой, даже на арабском обращается к арабскому миру, призывая их там у палестинцев и так далее, чтобы они там поддержали Ахмад, вступили на джихад против там сатанизма западного, там ЛГБТ несут. То есть это священная война против ЛГБТ. Они так этим их упаковывают. Да, они этим их упаковывают. Типа демократия это ЛГБТ. Я не знаю почему, но Российская Федерация видит только ЛГБТ во всем этом. Хотя это ЛГБТ полностью нормально себя чувствовала. Сам Путин дарил им награды, поддерживал их в интервью американцам. Все у него было нормально, пока он не вздумал вторгнуться в Украину и не начал там войну. И только после войны там Путин и другие вот эти все русские традиционалисты великие зачистили это поле. Ну, загнали. Это из оперы «Если нет врага, мы придумаем врага». Ну да. И после этого, короче, начали они, типа, это священная война против наших туда ценностей. Я не знаю, каких ценностей. Говорит Абди Алаудинов, если он сажает разговаривающий на чеченском языке мальчика за то, что он там оскорбил кого-то, снимая на весь мир на камеру, сажает его, он засовывает прямо себе в задницу бутылку. И это типа какие-то ценности. Во всех российских тюрьмах в задницу засовывают швабры, что все там возможно, там вполне себе, они типа называют это типа опущенный, не опущенный. Но, по сути дела, ЛГБТ и значит, что там всегда есть и пассив, и актив. А в российской тюрьме типа придумали, актив если, то не типа ЛГБТ. Можно то есть. Это пассивом оказывается. Нельзя быть. Но если все будут активами, то где вы там пассива найдете? Балбесы тупые. В общем, вот такое дело. Вот это есть культура российская. Именно воровские понятия, это единственная культура российская, тюремная культура. В медицине доказано, активы, пассивы одно и то же, одни и те же. То есть это вообще культурный, скажем так, часть российской культуры. Да, и как бы тут после этого это все началось, и это типа священная война, и это объявлено всем российским муфтиятам по Чеченской Республике. Всеми. И не только. И священная война там в понятии Алаудинова это типа Иисус наш тоже, у нас тоже Иса, они же много пропагандировали это в России. Они тем самым давно, наверное, хотели как-то сблизить это ислам и христианство. Они давно говорят об этом, типа Иисус, мусульмане. У нас Бог един. Папа Римский об этом говорит уже. Все религии там. И индуизм поехал когда в Тибет, по-моему, буддистам или куда-то недавно. И там говорит, там все религии это просто пути к Богу. У нас у всех Бог один. То есть это уже имперская политика, чуть-чуть, короче, прихожан, чтобы задерживать. Sen блогерчу, ласка, research, мать говорит через слово.
Нормально, становится доктор. Просто у них уже шеймот будет сбиться, харца, букцермот. Да, вот давайте тогда. И это уже объявлено, можете сами там загуглить в Ютубе, посмотреть ролики, как к арабскому миру обращаются из российского муфтията ПЧР, некие чеченоговорящие на арабском языке обращаются к ним надев военную одежду, там вся какая-то. Ну, вы знаете, как они снимают все эти эффектные экшен. Был бы у нас Голливуд, все было бы нормально. Вот в чем я же говорю, вот Голливуда не хватает. И все нашли бы свои профессии, где надо, и правильно устроились. Все наперекор, короче, делают. Слезть с бутылки. Хорошо. Такого не было. Такого не было. Понятно. Ну, смотрите, я не знаю, что такое священная война. Я про это читал, но мое мнение не должно оказывать никакого там давления, не давления. Являлось одним из самых обеспеченных подразделений. Вот я сегодня могу сказать, что на наше подразделение из фонда Кадырова, Рамзаном Махматовичем Кадыровым было потрачено в общей сложности десятки и десятки миллиардов рублей. Я просто не готов эту сумму назвать, потому что еще месяца 3 назад мы смотрели, одни только мавики на нас были закуплены, численность весна захват более чем на 3 миллиарда рублей. Там посчитали количество мавиков и среднюю цену, получилась такая картина. Вот представьте себе, мы все... От себя хочу добавить, русские шоу с лицом. Там только мавиков на 3 ярда закупили. У вас мавики были? Мавики, я. Ой, беспилотник, сейчас мавики. Ага. Об ты 3 миллиона закупили, говорит, да? На 3 миллиарда. Ага. И у них спрашивают, у вас были мавики? Не, Хацан, у нас не было боца. У нас не было боца. И как-то получается, неудобно получается. Ладно, хорошо. Знаешь, мы на священной войне защищаем те ценности, которые нам неспосланы Богом. Защищаем все. Ценности неспосланы, которые Богом. Ну вот я сейчас их перечислил. Это ценности неспосланы Богом. И где? Если, я не мусульманин, если в исламе засовывают в задницу бутылку, это неспослано Богом, то там надо, по-моему, подумать, что это за Бог. Или нет, или я это один такой. Тупых, глупых людей. Что за ценность, неспосланные Богом? Ну, представь там уровень деградации, если этой пропаганды достаточно для этого народа, для этих людей. Ну да, еще вот некоторым хочу сказать, что некоторые просто не провоцировались. Представьте, что украинцы сейчас, президент Украины объявит священную войну Чечне. Вот представьте, визуализируйте. Мне кажется, будет и пожестче, чем Карпенко говорит. Хотя Карпенко в определенных рамках все-таки находится. Да. Какой-то Бастрыкин сидит и начинаем крестовый поход, да? Ну, типа того, какой-то чувак там Залужный пойдет, скажет, у нас священная война против чеченцев и нахов всех. Против мусульман, да. Или мусульман, пусть будет, как угодно. Да. Человеческие ценности. И эта война, то, что мы защищаем нашу страну, воюя против сатанизма, в общей сложности входит именно, по сути, в нашу религию. Против сатанизма, говорят они, РЕН-ТВ тоже насмотрелись. Сатанизм это вполне себе нормальная, объективная, скажем так, даже меньше, чем христианство, ислам и иудаизм, лжи содержится сатанизм. Это религия придуманная, типа стёб над авраамическими религиями. Там есть писание, как его звали, постоянно забываю, основателя. Антон Лавей. Да, Антон Лавей. Да, посмотрите, кто это, кто придумал. Там в фильмах насмотрелись, там страшные жертвоприношения, сатанизм. Фильм это не документальный, там, не исторический.
Фильм это художественное произведение, там все вымысел. А в России сатанизм это уже там, вообще какой-то ужас, там, жертвоприношение и так далее. Полную составляющую, то есть ислам нам напрямую предписывает защищать наше Отечество. Поговорим. Где вы взяли в плен? Это Курская область. Курская. Это ваше отечество? Не наша родина. Так же могу сказать. Не важно. Российская Федерация, по-моему. Согласен. Тут палка в двух концах. Согласен с тем, что отечество может быть по-разному, но первое слово дороже второго. Это не их отечество, Курская область, с учетом того, что вы до того, как туда попали, знали вообще, где оно находится? Нет. Какое-то такое отечество большое, что не знаю, где оно находится, но не важно. Он говорит, что ваша религиозная обязанность защищать свое отечество, умирать за русских в войне с Украиной. Тотальная тема. Я не знаю, я вот поэтому говорю, я о политиках не разбираюсь. Вот, насчет этого. Ну, понятно. Ты? Поэтому я говорю. А? В политиках не разбираюсь. Поэтому я говорю, всегда я в политиках не разбираюсь. Да. Против наше отечество Коран нам предписывает, говорит Абди. Так, Абди, у тебя же видеоролики в Ютубе есть еще с 2000-х, где ты там сидишь с теми же самыми, которые, как ты сейчас, с русскими, там, с неверными, воевали, защищая свое отечество. Ты сидишь и полностью чморишь его, что он неправильно, что там с христиане наши братья, надо там в мире жить, с Россией и так далее. Объясняешь ему, все поясняешь. Вот как Карпенко сейчас объясняет этим людям. Вы можете в Ютубе найти там Абдиалаудинов, написать там разговор с ваххабитом, старое видео на федеральном Грозный ТВ его и показывали еще. Пытали вы их в своих работах, убивали их, что вы только над ними... А сегодня сам сидишь и говоришь, что предписывает нам защищать свое отечество. Да так ты же убивал тех, кто так, как ты сейчас говоришь, и думали. Парма? А. Парма? Украине алец баца, пушбайте. Курские ларцу? Да, то есть они не в Украине не были. Я не знаю. Ну, они их в Курске поймали. Украина хулильма, да? Ну, Украина Ахиллабош, я просто не досматривал именно этот ролик. Взяли в плен в Курске, взяли в плен в Курске. Взяли в плен там, но типа Украина Ахиллбацбош, цыган контекст, именно Украина Ахиллбуя. Они там все рассказывают. Они, может, не были в Украине, зато Украина в Курске была. Вполне возможно, но по контексту, как я понял, что они, типа, Украина, Цахил, ну, узнаем, походу. Спрашиваю, Курск это отечество ваше, родина, Бог. Не, Теслас по-другому фактует. Он ищет лазейки оправдать их. Оправдать. Ну, или Карпенко, и то, или Хокан, Келгарба, Метплюш, размышлять, я шур. Не оправдать так, а он, чтобы чистое было у него интервью, должен был именно украинец. Смягчающие обстоятельства, правильно будет, да? Да. Например, какой-то Гергас, где-то его тоже, он окажется в Курской или Белгородской области, на территории Русни, зайдут, его поймают, и он также окажется типа напавший на Украину, тогда получится. Да, согласен, полностью согласен. Да. Тебе. Sinjagam pozīciskā Lietuva jau первое интервью Джабойчу, что позициska Lietuva очень цена. Ты говоришь, что вам на 3 миллиарда мариков купили, которых вы не видели. Я говорю специально громче, потому что у меня микрофона нету, чтобы если там со звуком что-то будет, то чтобы не думали, что я типа кричу. Ну, понятное дело, это как раз и есть тот путь, который перед нами положил первый президент Чеченской Республики Ахмад Хаджи Кадыров. Это и есть та концепция, где мы должны, как истинно верующие мусульмане, защищать наше Отечество.
если на него надвигается беда. Это священный путь наш. Тем более, если мы воюем против войны. Это сейчас, чтобы вы понимали, отдельный исламский путь, начатый пророком Ахмад Хаджи. До него был пророк шейх Мансур, итальянец Джованни Баттиста Боэтти, авантюрист османский. У него был путь, и этот ислам мы исповедовали. Сейчас новый путь вместе с русскими, христианами, но украинцев против украинцев христиан, потому что они не такие христиане где-то там, они с ЛГБТ там и так далее, дружат, позволяют это или еще что-то. После антихриста Даджаля считается, что однозначно человек, который погиб на этой войне, он попадает в рай. И получается, что вот в свете этих событий мы уже почти завершается третий год, уже через нас прошло более 20 тысяч человек прошло только через один спецназ Ахмат. То есть непосредственно под моим руководством провоевали более 20 тысяч человек. Эти все люди, они подготавливались изначально в Русспецназе. Кто-то из вас был в Русях? Нет. Как это расшифровывается? Российский университет спецназа. Где он находится? Ну, слышали в Гудермесе, там есть у нас, но мы там не были. Но я вообще в Ахмате даже в 2003 году перевелся, мы и первый раз... В 2023 году. Да. И мы там первый раз... видели, что происходит вот так, и в Курской области находится вот так. А что происходит? Не, ну вообще говорю, что такое там, никогда не было на украинской стороне, вообще никогда не было нигде воевать, то есть это было, но чисто 23 году перешли, все. Смотрите, Апти говорит о том, что прошло сколько, он говорит, 20 тысяч? 40? Ну так, приблизительно. Через их Ахмат чай прошло столько людей. Все на самом деле очень просто, я говорю в сторону микрофона просто. Чтобы не было мобилизации, через Грозный набирали много мобиков, контрачей из Москвы, откуда угодно. Чтобы когда пришла разнарядка на Чечню, то чтобы Кадыров сказал, мы план выполнили, мы уже 20 тысяч штыков поставили. Вот так вот было. Мы потом вернемся к этому, там дальше будет понятно в следующем году. Может выйти из этого режима. Не может из режима защиты русских. Чеченцы не пошли на войну, а подставили русских бомжей. Чтобы когда пришла разнарядка на Чечню, то чтобы Кадыров сказал, мы план выполнили, мы уже 20 тысяч штыков поставили. Вот так вот было. Мы потом вернемся к этому, там дальше будет понятно в следующем ролике. Потом они поступали ко мне. Они отвечены всем, что необходимо. На них на всех тратились огромные деньги. То есть для того, чтобы мы все дружно на этой священной войне могли ощущать себя обеспеченными, делалось все. У нас никогда в жизни в нашем подразделении никого не делили ни на национальности, ни на религии. И в принципе нам... Да, как раз очень даже антисатанистический. Без религии, без нации, серая быдло, тупая масса. Очень даже против сатаны. Было абсолютно без разницы, кто ты по национальности. Самое главное, это ты патриот России, ты знаешь, что ты воюешь за свое отечество, ты воюешь за свою религию, ты воюешь за общесемейные человеческие отношения, то есть все то, что нам неспособно. Общесемейные ценности. Это, опять же, интересно, что за общесемейные ценности. Там по нескольку жен, а у тех вообще другая сторона. И что это за общие ценности? Тоже непонятно. Ценности. Общесемейные, общечеловеческие. YouTube чат 420 сагуэ кош. Это 370 алвелуэц. Про ценности мы поговорим позже, потому что это тоже очень интересная тема. С ценностями тут начали возмущаться некоторые представители Чечни. И это понедельник. Да. И получается, вот воюя столько времени, столько лет, наши ребята достойно сражались, отдавали свои жизни для того, чтобы не осрамить этот путь, не осрамить то подразделение, за которое мы воюем. Ну, буквально получается, вот вчера, сегодня мне скинули несколько роликов.
Получается, представители украинских спецслужб звонят в Чеченскую республику, дают возможность звонить пленным, которые у них есть, для того, чтобы они общались со своими домашними, и там идет напрямую такая установка, типа, скажите Абдиалаудинову, он знает, как нас обменять. Речь, безусловно, идет о мне, и вы понимаете. Ты говорил, скажите Алудинову, как вас обменять? У нас, когда был прямой эфир, это все видели, по-моему, все. Нет. Не говорил он. Он даже не поговорил, с ним отказались разговаривать, а ты? Фишкой является то, что они его ни разу не видели вживую. Видел его вживую? Нет. Я хотел показать. Вот. Мы вот этот ролик смотрим. А херня получается. Получается, они не просили. Почему он врет? Я не знаю, это когда у нас был прямой эфир. Даже если это прямой эфир вышло, там, может, все видели, я обращался тоже своим. Он, общее Министерство обороны Российской Федерации, конечно, он командир, но у нас в части... Перемотать? Смотри, перемотаем. Мы же должны разобраться в истории. Буквально получается, вот вчера, сегодня мне скинули несколько роликов. Получается, представители украинских спецслужб звонят. То, что я агент ФСБ, это доказано, кстати, вами. В Чеченскую республику дают возможность звонить пленным, которые у них есть, для того, чтобы они общались со своими домашними. И там идет напрямую такая установка, типа, скажите Абдиалаудинову, он знает, как нас обменять. Услышав эти слова, я на самом деле реально пришел в такую ярость. Давайте прямо говорить. Чеченцы испокон веков считали для себя самым большим позором сдачу в плен. Для чеченца это такой позор, который нельзя смыть вообще ничем, кроме как своей кровью. Вы попали в плен одновременно? Мы с ним, да. Как вы попали в плен? В двух словах. Мы с ним вдвоем были, а остальные русские были. Вот так. Ты мог не попасть в плен? Такой вариант не было. Вообще не было не попасть. Мы были окружены во всех сторонах. Почему вы не были? Самоубийство, это уже предъявили, я так не шарю, но там общий, так себе знаю, да, но это грех, самоубийство. Я так слышал. Ты как думаешь? Так что мне рассказали, что самоубийство это грех. Очень большой грех. Я тоже так слышал. И вот получается... Слышал, как Абу Хурейра сказал, хадис достоверный, как я слышал от соседа, как он слышал от своей матери, Харам, что пророк сказал, и понеслась. Слышал. Меня, короче, шорца, я колдош, да, Дай минуту покомментировать. Интересная мысль, да, на сон. Хорошо? Да, говори. Они же и Эрма бывшие, где задавленная система есть, и они, короче, любой ФСБ, РАСПы, Ментура, ЦАР, любой поведение, таишь микрофон сами, тише. Теперь поведение, они боятся властей русских, понятное дело. И перейдя, попав в плен этим украинцам, которые соблюдают Женевскую конвенцию, интервью отказаться даешь мойте, но когда им камеру заходит вот этот Карпяка, они точно так же его, как русского начальника, воспринимают. И то интервью они как бы думают, я не могу отказаться, типа, как я и русским дома не могу отказаться, я также не могу отказаться. И рабские мышления, и они украинских этих своих, скажем так, воспринимает точно такой же парадигме, что они от этого интервью не могут отказаться, и что их заставят что угодно говорить, и поэтому просто Женевская соблюдать обоих украинцев поразительно, от целкишей, том беша, от целшей, иш бойша, мирный нах бойша раскаш.
Но у них в голове все еще русский начальник, и они сейчас нас будут пытать, если мы также интервью не дадим. Или царь-пишек, да? Я тоже это заметил и хотел добавить, что они уже попались. Все. А с L-Mailer они могут не ходить на интервью. Что пошли на интервью сразу? Да? Не знают. Они это не знают. Для них украинские вот это власти, это как русские власти, что ищут думаться, ищут харции несправедливые. Они думают, что это обязательно. Антитеррор, да, они просто... Не думаю, что это обязательно. Да, они как бы уже, ну и по ихнему виду, смотря это, я тоже об этом размышлял, и мне кажется, что они уже попались, и там будет еще, возможно, целый сериал, потому что они уже поймали Амала на этом, я сразу это заметил. Мне мало верится, что украинцы хорошо относятся к пленным. Они хорошо относятся Но у них к нету, тем, которые они на интервью ведут. Ich weiß, я она еще на интервью. Леха, свободе, хэшват. Леха, свободе. А микрофон, не ухэшон. Мика, у них права нету к ним нехорошо относиться, у них выбора нету. Хочешь, не хочешь, там есть наблюдатели, Красный Крест и все остальное. А в России этого нету, и в России делают все, что хотят. А там они не могут. Просто у них даже... Тут не дело в том, что все украинцы такие идеальные, и никогда украинец там не запытал бы чечен или русского, или россиянина, или еще что-то, да? Дело в том, что у них нету права и выбора. Да, там система такая. Так что тут как бы в этом плане они чисты. Хотели, наверное, вместо его, я бы этих троих там на месте задушил бы, не только там пытал бы. Не знаю. Мне просто вид их бесит. Одного вида достаточно было бы мне, чтобы их задушить. Но я понимаю, что они хотели бы пытать и все остальное. Некоторые, конечно же, делают. Но у них нету. Они не могут. У них руки связаны в этом плане. Они хочешь, не хочешь, должны соответствовать и доказывать. До конца своего пути, не разворачиваясь, арабский, исламский, вот этот 7 века идеологию вот этого вождя грабителей караванов, не сворачивая, как мы, должны до конца пройти. Вот как начали мы, но не закончили. Свернули вон какие-то дебри. Они должны это заканчивать в этом направлении. И у них нет выбора. И слава Богу, у них нет ислама, чтобы все это там сотворить. Хотя на христианстве они хотели это сделать с ними, там с церковью. Тоже попытка была. Мансур, вот был связан, вот и сейчас отрегулю. Ольда уже позорится даже. 20 евро для Бяхсонцом. Целый причем. Терду. Макалов 20 евро тебе заплатил, да, 100%? Пармер, что приход к Тирсу, да, Макаловск. 20 евро, да? Цена по-черному, Италии, Борспин, Скопитин, Мадуицын, присылайте, что дир, Так, продолжим. Люди, которых я мужчинами не назову, просто так поднявшие руки и сдавшиеся в плен, просят своих домашних, чтобы их оттуда вытащили. Тем более, чтобы их оттуда вытащил я. Типа я знаю, как их вытащить. Я не говорю о бойцах, которые попали в плен, находясь в состоянии, когда они не могут с собой совладать. То есть, будучи тяжело ранеными, контуженными, там еще какое-то, может быть, обстоятельство. Вы не 300-е? Ну, контузии чуть-чуть было. Ну, как... 486 тут я слышал.
Да, первый раз. Авти, мы считаем, что контузия это типа тяжело раненый? Ну вы с ножками ходили, я видел. Ну да, с первый раз эту Понятно. голову, да, там разболело. Там. Этих людей мы, да, мы вытаскиваем. Вот у меня вопрос. Вот ни одного человека, ни одного своего бойца, который был ранен или погиб. Вот я клянусь, у нас всегда забота была, если погиб наш боец, любыми путями найти, достать тело этого бойца. Если наш боец 300-й, любыми путями сделать все для того, чтобы его вытащить. Даже если он попал в плен, будучи тяжело раненым, да, задача такая, Рамзаном Ахматовичем всегда ставилась его тоже вытащить. От себя вам хочу рассказать историю. Был пленный, большой такой десант, который пошел в Ахмат, север, нет, в Ахмат просто пошел. Потому что он получил повестку, получил повестку быть мобиком. Но ему сказали, что если пойдешь в Ахмат, то получишь контракт на 4 месяца. И якобы ты воевать не будешь, потому что Ахмат не воюет. Записанное с ним интервью, где он плакал. Это большой десант, короче, я найду, вставлю ссылку, где он плакал о том, как Апти их ехал спасать. Они попали в окружение, в дом, где было их 7 или 8 человек. Наши этот дом разбирали несколько дней. Он был тяжело раненый, попал в плен. Их было там человека 2 или 3 попало в плен. Но чеченцы сбежали, которые там были. И он с этими чеченцами записал ролик о том, что вот я их достал. А когда я этот ролик включал не чеченцу, а русскому, который сидел в Ахмате, он говорит, да, он был с нами в этом доме, и я был раненый, и он убежал. И мы ему еще кричали вслед, забери нас. И он убежал, там как-то позывной у него был. Шустрый, быстрый, короче. Если я не обломаюсь, я найду, будет вставка с этого интервью, ну там бомбезное интервью. Это плачущий чувак, который раньше был десантником, но он плакал еще. Что он убежал, а не забрал этого русского. Я вот психологию есть, Я просто милую позвал картинку. Ну, психология, аргументация, есть что раз писал ты битабитин, ведь добавиться, тундел раз писал ты хан кирвена. А что, если бы он его забрал бы, то он спас бы раз писал ты украинчин, Кирацаухович. Вот непонятный. Вот, но давай я с его позиции объясню тебе. Чтобы начались междуусобные разборки между кадыровцами, там, Аптиалаудиновым и русскими вот этими властями. Ягебош. На русском, как это сказать? Ягебош. Преться, только это же должно было быть и для этих тоже. Почему для русских только у него? Для этих тоже, наверное, есть, но они нам просто не интересны. Закрой пасть, я сказал. Хорошо. Вот такое дело. Скорее всего, он это делает, чтобы вот между ними, вот он видит, там, Миша младший какой-то северный человек, какой-то русский батальон, легион, то ли, не помню, не знаю я, в общем. Провластные вот эти структуры, типа националистические, которые власти там помогают. Я тоже... Они обращаются, Апти к ним обращается, мы там, потому что чеченцы виноваты. Он видит это и просто бьет по больному месту дальше, развивает. Короче, ковыряет рану. Пользуясь случаем, он питан тот фокус. Да, совершенно верно, разделяет. Я тоже поначалу думал, что он идет в информационную войну, здесь вызывает в стане врага ненависть друг к другу, короче. Но дико спор, анализича, там не сходится это. Потому что гораздо удобнее в том себе чеченч идите, чем если око и питан тесен раз, что заград это и чеченч чулах было. То есть это не сходится. Конечной целью он не добивается таким способом, не будет там это. Наоборот, он русским говорит, посмотрите, ваши эти чеченцы не воюют, они волыбят, давайте их это загоняйте. А те загонятся, а проблема моя, я когда-то пшмаете. То есть конечная цель не сходится с тем, что он не такой идиот. Он просто хит и раз что он и русский, первый русскоговорящий, и украинец, и он что-то на саму, какой-то персональный ум говорит. Он даже свою работу делает, по праски гоючи и деши, но цуюка подмешивается что-то персональное против нас. Не, я абсолютно полностью противоположную сторону. Ну, то есть даже на малейшую
скажем так, процент того, что ты говоришь, эту позицию я не принимаю. Мне кажется, мое мнение полностью наоборот. Почему? Потому что, наверное, у него есть больше информации, даже если их там загранотряды загонят, не загонят. Кого там? Кадыровцев загонят, русский загранотряд в этом, который там вообще вся власть поддерживает полностью там вперед, кадыровцы там воюют и так далее. Кто их там туда загонит? Они же полностью шикуют там типа. غاسقش демотивироваться. دير دقن скадыровцы, что он себе на хохот адицешсан. Это как-то я... Они начнут ненавидеть кадыровцев. Какой-то русский скажет там, Кадыров, ты там сыкло, потом его заставят извиниться, потом придет какая-то русская община, потом придут какие-то кадыровцы и начнется мясорубка. Посмотрим, короче. По конечному результату будет ясно, кто прав. Это корреспондент Хаско, того он домой поехал, его поймали, уже ментовку увели там, получается, который там кадыровцам что-то там говорил там. Уже там есть там, что ли, в Ставропольском крае где-то. Да, и будут. Чем больше он будет это рассказывать и показывать, и говорить там, видите, чтобы русские вас, чтобы не пускали, там, русские, видите, вам это нельзя. Чем больше это он будет говорить, тем больше нервы будут сдавать у вот этих всяких пацанов руснявых, и они будут какую-то дичь там на камеру говорить, потом. И уже говорили, как ты сказал, уточнил, я тоже несколько раз там разные моменты тоже видел с этим связанные. Да и этот жёгший Коран, вот этот, которого Адам там избивал. Короче, там моментов очень, рычагов очень много. Контрпропаганду делать и в тылу врага, скажем так, дестабилизировать. Результат и я уже считаю, есть. что... А? Результат уже есть определенный. Да. Verschwatzen. Da bist du schwarz, Короче, если я не обломаюсь, я найду, будет вставка с этого интервью, ну там бомбезное интервью, это плачущий чувак, который раньше был десантником, и он плакал еще. Ну, у меня вопрос. Те из вас, кто ставится на правовой Москве, насколько должно быть велико ваше заблуждение, когда вы считаете, что я стал бы ходатайствовать или просить, или что-то делать, чтобы вас вытащить из этого плена? На самом деле, я вас вообще никак не уважаю. Я не считаю, что вы заслуживаете вообще даже жизни. Потому что меня удивляет, как вы собираетесь, после того, как вы подняли лапы и сдались как девочки в плен, как вы собираетесь вообще жить? Как вы будете смотреть в глаза своим домашним? Как вы будете смотреть в глаза своим детям, внукам? По большому, даже сейчас вы находитесь в плену, просто встаньте, возьмите что-нибудь, ручку, гвоздь, накиньтесь на кого-нибудь и сделайте все для того, чтобы вас убили. Типа это обращение абсолютного раба, типа выслужиться перед хозяевами, чтобы там, видите, мы даже на наши вообще мы в плен сдаваться не можем, мы вообще их трусом будем называть наших, там, которые в плен попадут, мы вообще их оскорблять будем, вот так мы ненавидим друг друга и вообще ни во что друг друга не ставим. Дайте поцеловать вашу руку, русня. Вот. Чисто цель этого обращения Апти. Всего лишь. Конечно, будут забирать с плена, все будет у них там нормально, их будут забирать. Апти просто делает свое обращение, что типа не будет забирать. Хотя будут забирать и забирают. Это просто типа при свете этих событий Апти пытается выслужиться перед хозяином. Понимает, что как бы он своих чеченцев не пытал, не убивал, не угнетал, не сажал, что он тоже остается такой же чуркой для русни. Он это не хочет принять, признать,
Хотя осознал это, побоялся этого осознания самого себя и быстро начал, а давай-ка я своих сейчас буду чморить, короче. Чисто это цель этого обращения. Для того, чтобы закончить свой путь, хотя бы теперь мужчинами. Бедолаги! Давайте поговорим. Мы как увидели там, ну, даже я сам не могу представить, не знаю, кто это. Ну, почему он так сказал, ну, не знаю, он командир, это так, но я в политиках не разбираюсь вообще никак. Ну, почему он так сказал, я вообще сам не понимаю. Ну, если русских обменяют там, ну, я думаю, что на стол не бросит. Ну, у меня такое предчувствие, я не знаю. Но он только что говорит, что вы предатели. Он не теряет надежду. Молодец, парень. Почему предатели? Ну, это у нас Ну, не что-то было целое, никаких вариантов. Но, ну, не знаю, как. Я, на мой взгляд, никто не хочет в плен попасть и сам себя убить. Ну, у каждого своя там в плен попавшая история. Ну, вот так. А там на Судженском, в районе, это не вообще не избежать было там. Там вообще окружено было все. Вы должны были до последнего умирать. Что скажешь? Даже нечего говорить. Обидно слышать такое? Ну, как сказал начальство, мы 2 дня сказали, идите, мы подождали до последнего опорника. Вот так, и все. Приятно такое слышать? Неприятно. Если русских обменяют, там по чеченцам так говорить неприятно, конечно. Так уже русских поменяли. Уже было 3 обмена. Ну, надеемся, мы тоже на обмен попадут. Да. Я думаю, что вас записали. Ну, я рассчитывал на вау-эффект, что они не видели этого ролика, но плен в Украине такой тяжелый, что, короче, у них телевизор, они новости смотрят чаще, чем я, потому что они тупо смотрят телевизор, а я не смотрю телевизор. И вот это показывали по телевизору. Да, показывают. Кому-то ручка надо? Ну, меня убить или себя убить? Нет. Умирать не хотите? Нет, никто не хочет умирать. Почему? А кто хочет умирать вообще? Он говорит, чтобы ты сдох. Приказ командира. Когда вы сдались в плен, вы нарушили обет, из-за чего сразу автоматически вы подпадаете под людей, которые сошли со священного пути. И встает вопрос, почему вы считаете, что после этого вас должен вообще вытаскивать из плена? Если честно, меня это очень сильно удивляет. Вообще. Да, я сейчас знаю, вы сейчас начнете все рассказывать, вам сейчас это видео покажут, вы начнете там рассказывать разные легенды, сказки, вы будете сочинять, что было и как было. Но на самом деле, я знаю, и из вас, даже ваши родственники, вот я могу уверенно сказать, может быть, там жена, там какие-то папы, там дети, может быть, и сказали бы что-то, которые не понимают, что происходит. Но из вашего рода ни один нормальный мужчина даже не скажет, что вы после этого являетесь нормальными мужчинами. И вот это как... У меня даже слова нет. Это уже не показывали? Не показывали. Показывали? Да, показывали. Это все показывали. Как он может говорить о том, чего не знает? Я не знаю. Зачем он? Давайте подумаем, зачем он это делает. Смотрите, я записал блог. Если что, я уже сказал, зачем он это делает. Мысли, я не знаю, когда выйдет этот ролик. Скорее всего, он выйдет после мыслей на эту тему. Но в мыслях я четко изложил свою позицию. Кто не смотрел, посмотрите. Относительно Алуйдинова, относительно военнопленных из Чечни. Да, это не кадыровцы, это чеченцы. Вы кадыровцы или чеченцы? Я у троих вас сейчас спрашиваю. Ну, из родом чеченцы, но так и то, и другое там называют, не знаю. Как. Нет, Ну, ты лично чеченцы. кто? По родам чеченец. Ты? Чеченец. Ты? Ну, хоть с этим разобрались, потому что месяц назад была претензия, почему их называют чеченцами, а не кадыровцами.
Вы понимаете, что он сейчас вам поставил клеймо на всю жизнь? Ну, конечно, мне неприятно так. Вы его видели хоть раз на позиции? Командира своего боевого? Не знаю, там рядовой состав отдельно было. Да не видели вы его, потому что Лаптева Вадима до сих пор куда-то едут. Смотрим. Мы его видели, аж не знаю. Раз, и больше всего. Это самое тяжелое. Для меня, как для человека... Командир тебя, что видишь, А? Командир не должен, командир такого высокого ранга не должен прям на передовой в окопах находиться. В штабах находятся они, они не должны видеть его. Ну, ну где-то они же должны его видеть. Антитеррористический Нет, парень это будет самые такими. рядовой, это штурмовики, это передовой в окопах, там командирский состав очень раз в год пересекается. И за всю жизнь они своего командира главного никогда не видят, да? Нет, там еще 10 командиров под этим командиром. Ну, я понимаю, за всю жизнь, за свою, где-то воюют они, священная война, там где-то же должен этот командир показаться. Не должен? Не. Сталин ни разу там не был за время Великой Отечественной войны. Сталин, если не был, то понятно. Пример идеальный самый. Согласен. Наполеон, что. Согласен. Это в тоталитарных армиях они не пересекаются. Где-то согласен. Там они не пересекаются, там никто не приедет. Там только пехотинцы Путина воюют. Так можно и македонского в пример привести. Как для человека, который сегодня осознанно считает, что он находится на священной войне. Это для меня очень горько. Вот если спросить у меня, украинцам я говорю, оставьте их себе. Они нам не нужны 100 лет и 2 года. Вообще не надо мне звонить. Я чего? А вы нам нужны? Нет, наверное. Нет. Что с вами делать? Да, не знаю. Ну, как я скажу, не знаю так. Ну, он тоже командир, он тоже может дать приказ, но еще там выше Кадырова тоже есть. Если там повыше скажет, нас обмен будет, я думаю так. Думаешь, если выше Кадырова решат, то вас поменяют? Если Кадыров скажет, то обмен будет. Кадыров скажет? Я надеюсь, да. Он наш глава, вот. Тогда я надеюсь, он скажет. Понятно, простит, он молодец. Хорошо. Глава. Да. И обвинять кого угодно, но не чеченцев, которые добровольно сдали себя. Я могу разговаривать с вами о ком угодно, только не о чеченцах, которые добровольно сдали себя. Для меня они не существуют. Не надо меня искать, не надо мне звонить, не надо говорить, что я знаю, как кого-то вытащить. Нет, я не знаю, как вытащить чеченцев, которые добровольно могут сдаться в плен. Оставьте их себе. И мне абсолютно без разницы, что вы с ними сделаете. Молодец. Я себя не считаю в этом случае ответственным за них. Потому что они сошли со священного пути. Для меня они, с момента, как они сдались добровольно в плен, не являются ни чеченцами, ни ахматовцами, ни кадыровцами, вообще никем. Он от вас отрекся. Ну, слышите? Вы не кадыровцы, не ахматовцы, не чеченцы. Ну, правильно? Да. Ну, по ним видно, что они, такие настроены. Да, в итоге вы оказались только и чеченцами, чтобы вы понимали. Вот всех, кого вы ненавидите в округе, да, друг от друга беситесь, перебить хотите постоянно друг друга, ненавидите друг друга. Вот только вот эти люди, вот этим людям только вы и достанетесь. Куда бы вы ни пошли, за кем бы вы ни пошли, в итоге вы останетесь чеченцами, против которых вы воевали, пытали и так далее. Не именно трое на этом экране,
а вообще все, кто вот это делал и делают. И даст Бог, именно мы вас и будем судить. Дай Бог. Вас, ваше имя и ваше наследие, которое веками, конечно же, останется в списках вашего рода. Черным пятном на ихнем роде. Если этот Потому род что у только них нам есть. вы и достанетесь. Есть у нее, и есть, и будет, и продолжаться будет. И с этим жить придется. Все будет. Не, мы тоже в шоке из этого. Русня вас не спасет. Вы там залезете под юбку русни, они вас еще сильнее затопчут там. Ты же видел, Апти, когда ты умолял Маваши, да, там плакал, мы виноваты, потому что мы чеченцы. Он тебя еще больше наступил тебе на глотку. И вообще какой-то проституткой тебя выставил. Иди поймай его, иди заставь извиниться. Миша Маваши. Русского националиста. С еврейскими корнями. Иди. Ты останешься только нам, понимаешь, если, конечно, они тебя оставят. Если украинцы тебя оставят. Если раньше нас, до вас они доберутся, я имею в виду раньше чеченского суда, то еще раньше будет ваше дело рассуждено. Видел. Когда видели, там вообще в шоке были. Что вы между собой говорили? Не знаю, почему он так сказал. Ну, вот так думали. Ну, между собой там гадать, что будем. Это только Бог знает дальше, что будет. Не мы решим. Вот поэтому, ну, неприятно, конечно, такое услышать. Слушаем дальше. Не мужчинами. Поэтому я знаю, меня сейчас будут осуждать, про меня сейчас начнут говорить разные сказки, небылицы. Я это все знаю, я осознаю это. Я еще скажу. Скажу я так, все равно меня будут осуждать. Скажу по-другому, и так будут меня осуждать. Потому что я мешаю нашим врагам. Потому что мы реально можем вас остановить, мы можем вас уничтожить, это мы и делаем. Самое важное, мы воюем до конца. Никто не собирается останавливаться, никто не собирается сдаваться. Мы будем идти до конца, до тех пор, пока мы не поставим жирную точку над всеми вами, над вашими могилами. Ничего другого не будет. Это завершится в конечном итоге только так. Пожалуйста, после этого делайте, что хотите, что вам угодно. И как Аснаш, очкемнаш, что это, ну. вам угодно. Пожалуйста. Нар, извините, можно вопрос? Да, можно. Это Аронович, Апти Аронович, он что, это чеченское имя Арон? Это Харон, типа исламское, арабское имя Арона. Брата Мусы Моисея. Это как Аарон, только на исламский вариант. Да. Да. Но это иудейское. Просто он вырос в России где-то там, ну типа он кандидат. О, это же не, это я знаю, это иудейское имя. У иудеев есть это. У арабов тоже оно есть. Харон. Харон. Тут как бы он в России вырос, наверное, там оставил. Потому что он очень любит вот эту всю эту руснявую тему. Аврамическую тему любит, да? Аврамист, короче. Ну, не авраамист, а чисто руснявофил, скажем так. Я понял. Благодарю, спасибо. Спасибо. Анмат, а вот если, например, они и там не нужны, и там не нужны, вот по закону военного положения, что с этими ребятами будет? Что с ними? Они до конца своих дней будут в тюрьме сидеть там. Как преступники они осуждаются, если они в плен попадают, Конечно, их не забирают. Разве их не военный суд судит, а не обычный? Там другие законы должны быть. Их Какой нельзя- бы суд там, не знаю, какой суд там, но они сидят в тюрьме, их осуждают за военные там преступления туда-сюда, и они пока их не заберут, остаются в тюрьме. Там как по законам военного времени, да, получается? Да, военные трибуналы. А вообще, я не в курсе, может, вы знаете,
Если со стороны России это СВО, а со стороны Украины это как война считается у них официально? Или Не, как? Нет? не война. КТО у них. КТО, контртеррористическая, да, у них получается? Да, им просто не объявлена война, как бы, Мгм. Россия им не объявила войну, поэтому, как бы, они не могут. Там, ну, они не обязаны уже объявлять войну и Армат, так далее. На них Армат, напали. их же не в Украине взяли, их с Курска привезли. Их с Ну, России привезли. я не знаю, там говорят, и в Украине воевали, и в Украине были. Но я точно не знаю. Пока что мы слышали, что Курске взяли в плен. Но я не знаю, в общем, точно. Ну вот Были вот они в этого Украине. Юсупа, вот этого в синей рубашке, его в суд же взяли. Мгм. Судя Да, по ну, я заявлению. по прошлому интервью помню, там в контексте был разговор, что он был в Украине там и так далее. Точно сказать не могу. Ара, выключи микрофон, шумы у тебя. имею в виду. А меня не надо ни искать, ни тревожить, ни их родственникам не надо меня тревожить. Потому что мне это все неинтересно. И если бы это надо было сделать, наверное, мы бы в первую очередь сделали это, потому что об этом сказал Рамзан Ахматович. Потому что он все время пытается сделать все для того, чтобы никого не ставить в беде, там еще что-то. Да, мы вытащили когда-то киргиза, я помню. Потому что киргиз был тяжело ранен, когда попал в плен. До конца воевал против вас. И попал в плен. Почему вы таких людей не вытащили? И мы будем таких людей вытаскивать. Даже таких людей вытаскивая, вы-то не имеете права быть с ними обмененными. Вот и вся суть. И я к этому отношусь именно так. Поэтому могу сказать, мы находимся на священной войне. Мы в этой войне победим, потому что мы воюем именно на священной войне за те ценности, которые нам неспосланы Богом. Мы воюем против войска, которое стоит под ЛГБТ-флагами. Это войско Антихриста, Даджаля. Мы же являемся войском, которое именно на противоположной стороне. Войске, которое защищает ценности, неспосланные Богом. Поэтому мы так и себя победим. А этих Тесла 508, вот. товарищей вы можете оставить себе. Они нам не интересны. Тесла босса, Тесла, вот мой Эдиса, как обычно. Армат, мешки, Россия мощь, Бог един. Аллах Акбар. О Господи, это просто такой винегрет. Парман. Аллах, сила, это Россия мощь, Ахмат, сила, Аллаху Акбар, Бог един, ну это Господи Боже. Я не расслышал, он сказал, мы воюем против людей, которые воюют под флагами ЛГБТ? Да. Понятно. Ну, так и есть. Да. Вы не нужны. Что мы с этим будем делать? Ну, я думаю, если Кадыров скажет, обмен будет. Я знаю, что у меня так, и он наш глава республики, но он не будет нас бросать. Смотрите, первый вопрос, зачем? Не теряет парень надежду. Молодец. Надейся и жди, вся жизнь впереди. Рассчитывать, что Рамзан увидит. Ну, поняли, в каком месте? Да. Вымоляет, как бы скажем так. Да. Ты просил в телефонном звонке? Обратитесь к Аллаху Единому, чтобы меня поменяли. Ты вообще не разговаривал. Ты тоже не разговаривал. Первый раз. Дважды. Он здесь вспоминает такого чеченца, как Киргиза. Ну, да? Да. Видели его? Нет. Киргиза не видели. Хотите посмотреть? Только эксклюзивно в плену. Вот Киргиз. О, Господи, Боже мой, Киргиз. Фоточки на экране. Киргиз – это Шамсаил Саралиев. Ассаламу алейкум. Это которого двойной агент, тройной агент в Кубе, Джамбетов, которого целовал, да, когда на стороне Украины был. Это вот он, да. Kis Jézuson az Ukrajnák kerülnek
Так, смотрите, там 2-минутный ролик. Лежит он на телеграм-канале Кадыров. Читаю текст, который написан, ну, чтобы вы не думали, что я его придумал. Потому что там он 2 минуты говорит на чеченском. У меня чеченский не настолько хорош, может, они еще не поймут. Хвала Аллаху, Господу миров. Из украинского плена удалось забрать нашего брата Киргиза Мусаханова. В плену парня пытались использовать политический... Хвала Аллаху, Господу миров. Начинает свой пост Кадыров. Свой пост заканчивает словами «Хвала Аллаху, Господу миров». Извиняюсь, Абу Саддам Шишани, Тумсо Абдурахманов, который когда-то был, звали его. Вот, что эти люди делят, я не понимаю. 1400 лет. И те Аллах Акбар, и эти Аллах Акбар. Но друг друга на бутылки сажают. Это мне не ясно. Голову отрезают и так далее. В целях шайтана ичкерийцы. Записывали с ним видеоролики, приписывали себе его спасение. Конечно, все это тщетно. Сейчас с бойцом все хорошо. В ближайшее время он будет уже дома, рядом с близкими. Главный лозунг всех отрядов Ахмат. Угадайте какой? Чечня? Главный лозунг всех отрядов Ахмат. Апти? Вообще, лозунг какой? Своих не бросаем. В этом месте критику поставили лайк, потому что критик всех найдет. Боевое братство – это наша приоритетная цель в любом начинании. Даже добровольцы, которые стекаются в Чеченскую республику со всей России, и их количество которых за несколько месяцев перевалило за 6 тысяч, признаются, что выбирали наши подразделения, потому что ахматовцы своих не бросают. Ну, тогда нас вспоминаете. Нет, это не противоречие, вы не понимаете. Мы идолам не поклоняемся, только камень в Каабе, которого мы целуем, попытки поцеловать, в давке убиваем тысячи мусульман каждый год в Саудовской Аравии на хаджи. Это это камень другое, вы не понимаете. Это идолопоклонники другие. Мы поклоняемся перед камнем, в сторону камня этого, Каабе 5 раз в день. Но мы не идолопоклонники. Вы не понимаете, это другое. Этот камень там просто так лежит. То же самое. Мы своих не бросаем, а потом вы трусы, вы мне не нужны, вас никто из плена забирать не будет. Лучше умирайте там. Мы и впредь никого из наших не оставим без внимания ахматовского братства. Ни пленных, ни раненых, ни обездоленных. Кстати, Киргиз, да, это его имя, а не позывной, уезжал добровольцем не через Чеченскую республику, так как здесь ему отказали по некоторым объективным причинам. Но напористый боец все-таки смог вступить в ряды подразделения в Москве. Как бы там ни было, за него переживали все чеченские командиры и сделали все от себя возможное, чтобы спасти его. Выражаю благодарность всем, кто участвовал в процессе его вызволения, командирам, сотрудникам спецподразделений, переговорщикам и кто переживал за судьбу нашего бойца. Это хорошая пиар-компания, ты смотри, там по-любому что-то есть в этом. Именно он там с Чечни не мог пойти, с Москвы поехал там, в Украину там попал в плен, к нему попал Джамбетов, который тогда был на стороне Украины, целовал его, вообще целовать мужчину, даже обнимать у чеченцев это, мужчину с мужчиной обняться, или руку на него там, на плечо положить, это вообще полностью позор. Трогать другого мужчину. А Марьяхкар, когда здороваются, обнять это что? Марьях, швовать вообще. Я юрдом штыш. А куда они целуются, короче, щеки уже, Кадыров с патриотом целуются. Тут вообще, короче, Джамбетов голову там целует на камеру, короче. И потом, короче, через время небольшое, там закаил все дела, оказывается, этот парень, там его отпустили, и Джамбетов, оказывается, выходит в Чечне где-то. Уже на стороне России, Ахмат Сила, шеф-чемпион, джихад и так далее. И это все видят, короче, это набирает просмотры.
и так далее. И именно этот парень, его забрали с плена, он из Чечни не мог туда пойти, с Москвы пошел туда. Мне кажется, это что-то там есть, какая-то пиар-компания, вербовка изначально, что-то там есть с Закаевым, через Закаева, через всю эту тусовку. Что-то там по-любому творится. Отдельно благодарю моего доброго брата, депутата Госдумы РФ Шамсаила Саралиева за его инициативность и самоотверженность. Ахмад Сила, Аллаху Акбар. Саралиева вы видели? До этого вы его не видели. Ну, да, на фото. Да. Короче, был пленный, который попал в плен. Имя его Киргиз. Это реально не позывной, он попал в плен. Его забирал лично Саралиев на своем джипе. Приехал, вот это видео. Что он вначале говорил? Куда угодно, там что-то можно уехать, что-то сказал. Благодарить. Он говорит, езжать, спокойно можете езжать, никаких проблем, Кадыров не бросает свои. Это Рамзану Кадырову. Понятно. Ну, короче, Саралиев приехал на своем джипике его забирать с плена. Русские дальше. Спустя некоторое время показывают киргиза. Из него там у вас в Чечне сделали героя. Кадыр Ахматович, салам алейкум. Мы находимся в ответственности Белогоровки вместе с командиром одной из рот спецназа Ахмат, киргизом. Скажите, где мы находимся, что это за место, что это за высота? Это стратегическая высота. Это самая важная высота, потому что тут все хорошо просматривал. Он типа боевой командир, и они взяли эту высоту. Опишите его, будет тоже вставка. Как он одет? Военный. Военный. Грязная, чистая форма? Чистая. Чистая. Где его магазин? Они только что взяли высоту. Не знаю. Ну, магазины там, военторги. Нету. Нету? А, магазинов? Патронов? Да, нету. Чистенькие, с иголочки одеты. У наших техников, его противников было больше выгодные тут места. Ну, вот видите, вот высоты мы забрали Рамзан Ахматович. Вы там высоту забрали, Рамзан Ахматович. Сначала она теперь у нас, мы еще дальше продвинемся. Ахмад Сила, Аллаху Акбар. Киргиз, за последнюю неделю были интенсивные у вас выступления, бои штурмы каждый день. А сколько за эту неделю мы взяли? Журналист одет в бронежилет лучше, чем командир боевой роты спецназа, который только что штурмовал. По нему видно, что он только что из штурма? Ну, каску нету так. Каски нету, магазинов нету. Километров? Мы где-то почти 5 километров совместно с нашим братом-разведчиком и спецназ Ахматом провели масштабную работу. 5 километров они взяли, только он забыл вынужиться. В бушлате стоит такой весь. Читаю текст, короче. Спецназ Ахмат совместно с 3-м батальоном 2-го армейского корпуса НМ ЛНР занял стратегическую высоту в окрестностях Белогорки. Оперативную информацию с места события докладывает командир одного из отрядов спецназа Ахмат Киргиз Мусиханов. Ожесточенные бои за владение данной стратегической возвышенностью шли достаточно долго. После интенсивных боев под контроль наших подразделений перешло порядка 5 километров земли, а также выход на железную дорогу, ведущую в север. К слову, Киргиз, ранее вызволенный из украинского плена, вернулся в ряды Ахмат. Киргиз из числа тех наших братьев, для которых неприемлемо отсиживаться в стране, когда речь идет о защите интересов Отечества. Как и для многих российских военнослужащих, силовиков и добровольцев, борьба с сатанистами для него главная цель. Кстати, мне сразу в голову пришла мысль, когда его забрали с плена, и он эту речь говорил на чеченском, типа. Ну, видно было, что он повторно там будет светиться. И сразу мне пришла в голову мысль, дай бог, он еще раз попадет в плен, чтобы послушать уже продолжение этого разговора. Уже очень интересно это все было. Ну, до сих пор надеюсь, что он попадет второй раз в плен. Сейчас он в качестве командира одной из рот спецназа Ахмат добивается превосходных результатов на одном из самых ответственных направлений. Как это работает? Чеченец попал в плен. За ним приехал целый депутат, ваш избранник, Саралиев. Русские в этот момент. Забрал его на собственном джипе. Вернули. Там еще есть много видео, как его на самолете везли. Но это все, короче, суть какая. Его вернули.
как объяснил тогда Кадыров, он в плен попал в каком состоянии? 300-й. 300-й, тяжелый 300-й, да? Говорилось? У меня один вопрос к ним. Смотри, видео, как он попал в плен. Сапери працюють, взяли полоненку. Понимаете украинский? Саперы працюють, это саперы. Саперы работают, взяли пленного. Як звати тебе? Киргиз? Как звать тебя? Киргиз. 300-й? Хто там? Ну все, будеш живий, не переживай. Он говорит, откуда он из Чечни? Сколько вы крови на нем видите? Нисколько. Нисколько. Ему говорят, все, не переживай, будешь жить. Все буде добре. Все нормально. Слава Україні. Это он говорит. Слава Украине. Конечно. 25-ка ДШВшечка. Працює. 25-я наша ДШВ, десантно-штурмовые войска. Саперы. Где находятся саперы? Ну, на передке или как там? Что саперам делать на передке? Ну, в тылу саперы. Да. Саперы, они пришли, мины расставили. Да. Или пришли на задание, разминировали и ушли. Да. Саперы не воюют, ну они не штурмовики. Я понял, да. Вопрос. Сколько еще раз крови вы видите на Киргизе? Нет. Тяжелый? Нет. Он в плен сдался сам, глубоко в тылу. Апти. Я, конечно, понимаю, что он убил 340 хаймерсов и 400 тигров, которых у нас тогда еще не было. Но хотя бы нашим бы саперам попросил, чтобы его вымазали хотя бы краской как-то. Красной. Но что еще до этого, мы же должны помнить, что нам говорилось про него. Как он попал на войну? Он Да. пошел в Москву. Да. А почему его в Чечне не взяли? Кстати, Киргиз, да, это его имя, а не позывной, уезжал добровольцем не через Чеченскую республику, так как здесь ему отказали по некоторым объективным причинам. Но напористый боец все-таки смог вступить в ряды подразделений в Москве. Как бы там ни было, за него переживали все чеченские командиры. Ну, то есть в Чечне его не взяли, а взяли в Москве. Как вы думаете, почему взяли в Москве? Уважаемые, это я говорю все в формате того, что Кадыров и Актив врут. Всегда причем. Знаете почему? Неважно. Киргиз. Это, как он уже попал в плен, его довезли. Он был легким 300-м. И вот есть с ним видео. Как вы думаете, это монтаж? Нет. Он сидит в скорой, и его везут в плен. Неважно. Неважно. 1984 года рождения. Я военнопленный. Где вы родились? Город Урус-Мартан. Чей голос был? Его. А второй? Его. Можно. Да. Как вы оказались на войне? У меня был удобный срок, и мне начали звонить. Сказали, что по-любому или я, или из моих родных кто-то должен поехать. Я своим родителям сказал, что я уезжаю из дома. Я поехал в Москву. Из Чечни? Из Чечни в Москву. Опять мне начали звонить. Или ты уезжаешь туда, или из твоей семьи кто-то уезжает. Я тогда пошел в военкомат в Москве. И как он, Карпенко, как украинцы должны верить, когда мы говорим, что их насильно отсылают туда? После этого они будут верить в это. Вот сам Кадыров говорит, он говорит, выйди оттуда, вот там, второй раз идите, я добровольцем пошел. Тут он говорит, мне сказали, позвонили, если ты не пойдешь, из твоего дома кто-то должен будет пойти на войну, и я поехал в Москву, типа, ради семьи пожертвовал собой и так далее. То есть это с этим персонажем это дело, я считаю, с Москвы это специально, что-то там есть Джамбетовым под этим, чтобы те, кто насильно будут туда отсылаться, чтобы им не верили, может быть, или еще что-то в этом роде. Пока что не могу точно сказать. Но вот это спектакль, вот этот с этим Джамбетовым, который его целовал, под этим что-то 100% есть.
И 28-го нас в Белгород привезли. А уже 1-го я в Изюме был. И при первой возможности я ушел, сдал свое оружие, сам сдался в плен. Сам сдался, говорит. Так он сам сдался. Как можно, как саперы могут взять в плен? Саперы не воюют. Ну, они воюют, только они воюют по другой истории. Да. Прикольно? Ну, надеюсь, тоже так. Да. Ну, мы не вышли там с белым флагом, но нас взяли. Ну, я думаю, что у нас тоже обмен будет тогда. Так смотри. Смотрите. Был киргиз. Да. Он попал в плен. Чеченцы вообще, кадыровцы, ахматовцы, именно вашей масти, бородатые, не воюют. Воюет Ахмат русский, который набрали, который построили в Грозном, там, коробочке вот это на вашей площади. Там. Как она называется? Наша часть. Понятно. А он не воюют кадыровцы, чтобы не попадать в плен. А он попал. Но он попал, потому что он сам ушел при первой возможности. Он ушел от своих и пошел сдался. А как он на войну попал? Через Москву. А в Москве ему что сказали? Ну, да, типа ты идешь или твои там родственники один. Да. И на него возбудили дело, чтобы он пошел. Так говорит. А потом его забрали, и чтобы хоть как-то оправдать это все говно, которое мутится, из него сделали героя. Поставили в поле, где-то на фоне там что-то стрельнуло, и он чистенький, с иголочки, без магазина, без чепчика, ну, в смысле, каски. Штурмовал. На него было видно, что он штурмовал? Ну, по одежду. Вы грязные были, когда в плен попали? Конечно. Он только со штурмом взял 5 километров. Прошел. Мы даже неделю не пили, не ели. Но пили там, где попало, в любом месте, там воду. Там, можно сказать, болото. А так неделю не ели вообще. Вообще грязные были. Возникает вопрос. Кто вряд? Киргиз? Ну, там по видео видно. Что видно? Ну, он так говорит, а по-другому он так говорит. Где он убедительнее говорит? В плену. Скоро? Да. А что по исламу бывает, когда говоришь неправду? Харам, грех. Харам. Если мы знаем... Да, но грех, чтобы вы понимали, это не тот же самый грех, что в христианстве, типа плохое что-то. Грех в исламе это, во-первых, есть достоверный хадис, что если бы мусульмане не грешили бы, то Аллах уничтожил бы их и создал бы других людей, которые грешили бы и просили бы прощения у него. То есть цель ислама это не очистить там от грехов, от мерзости и так далее. Чтобы люди грешили и плакались перед Аллахом. Есть разные дни, в котором ты можешь один день поститься, и тебе прощаются грехи за прошлый год и будущий год. Ты также можешь поехать в Мекку, поцеловать черный идол в Каабе и вернуться без грехов, как мать тебя родила. То есть чистым полностью. То есть обнуление есть в исламе. И акцент именно на обнуление, а не на чистоту и безгрешность. Именно акцент, чтобы грешили, были мерзкими. Поэтому тут как бы в исламе правда лгать можно. И короче тут... По-моему, Карпенко не знает, что в исламе какие можно кефир. Он думает, что ислам это какая-то нормальная религия, где врать это грешно. Да. И эти тоже самое думают. Потому что не знают ничего об исламе. Ложь во благо. Да.
Что Апти? Соврал. Потому что вы никто не обращались к нему, не просили его поменять. Ну, правильно? Если история с киргизом фуфло, то что это происходит? При этом мы знаем, что вы не воюете, вы не бегаете там с автоматами, не штурмуете ничего. Вы стоите или где-то на границе, или где-то в тылу, на том же самом Востоке. На границе. На границе. Вы случайные пассажиры. Вас не должно было быть в плену. Да. Вы не должны были воевать. Лапти, Аладдина, я знаю, что ты будешь смотреть, тебе сделают нарезку со мной. Поэтому сейчас будет обрезка, короче. У нас сейчас будет глобальный перекур, перетуалет, правильно? Нравится беседа? Да. Или нет? Нормально. Нормально. Правда интересно или не интересно? Правда интересно. Интересно. Интересная правда? Сейчас будет, короче, перекур глобальный, потому что если мы сейчас тут все закурим, то мы просто сдохнем и будет 4 300. Ну, правда, я апостол не... Да, продолжим. Не, ну я серьезно, интересно поговорить? Интересно. Мы еще почитаем ряд документов прикольных, между прочим, чтобы не думали, что тут правды не знают все. Политика не интересуется. Посмотрим еще интернетов этих и разберемся, кто за кого. Приветствую всех, моя программа работает практически год. Я плачу деньги за информацию. Необходима в первую очередь информация с фронта от представителей армии РФ, солдат и офицеров любого уровня. Микрофон есть. Продолжаем, короче, беседу. Был у нас перекур. На чем мы закончили, потому что мы на час расходились. Кто помнит? Про бумажки тоже. Про бумажки, да, короче, про бумажки поговорим. Мы поговорили там про киргиза, про обращение Апти к вам. В 2 словах. Вы можете объяснить, почему он так сказал? Я не знаю. Не могу предположить. Так. А я могу вам сказать, но напомните, скажу вам позже. А сейчас будет интересная история, причем она будет интересная, скорее всего, для всех. Да, для всех. Знаете такого Якова Джугашвили? Не, первый раз слышал. Яков Джугашвили. Первый раз. Вообще не в курсе, да? Нет. Яков Иосифович Джугашвили. Ну, грузинская фамилия. Сталина, Гантоп. Сын Иосифа Сталина. Ну, слышали так. Да. Кто такой Сталин? Ну, это президент. В СССРской... Да. Это, короче, был отец народов, так сказать, который воевал в Вторую мировую войну, Великую Отечественную, по-вашему. Когда началась Вторая мировая война? В 1941, так, 42. Ну, приблизительно так. Первым, втором. Ну, меня тоже тогда не было. Ну, там слышали, но В там... 1939-м началась Вторая мировая война. А Великая Отечественная, типа, в 41-м, ну, они настолько далекие, что я даже не буду рассказывать эту историю, тогда мы... Слышали, но мы там не были. Их другистика. А? Слышали, Бог, ну такой вид, как будто мы там не были. Карпенко Вторую мировую войну называет Великой Отечественной. Нет, он говорит по-вашему. Не придирайся, Тесла. Правильно сказал, по-вашему. Да. Опять буду находить любые эти Отечественная война. Да, правильно, так и надо. Они настолько недалекие, что я не буду об этом говорить. За это 20 лет царца, чуть-чуть телегунс. Сонда массу Уайберг болш динхиет, сортука церквёрча. Приблизительно так. Первым, втором. Ну, меня тоже тогда не было. Ну, там слышали, но В там... 1939-м началась Вторая мировая война. А Великая Отечественная, типа, в 41-м, ну, они настолько далекие, что я даже не буду рассказывать эту историю, тогда мы очень быстро пробежим этих 2 листика. Это взято с Википедии. Чтобы не думали, что нафига я взял 2 листика, я могу это пересказать, но оригинальность текста есть на Википедии. Википедия — это свободная история, там каждый может править, поэтому все могут проверить, что я читаю. Яков Джугашвили — это, короче, старший сын Сталина, который тоже попал в плен. Вы знали это? Нет. Во время Великой Отечественной войны, грубо говоря, сын
президента, хотя он был типа фюрер, вождь, так и говорили про него, тоже был в плену, не знали этого. Наверное, потом будет интересно. Почитаю коротко. 22 июня 1941 года, в день начала Великой Отечественной войны, Яков Джугашвили позвонил с дачи своего брата Василия. В телефонном разговоре с сыном Иосиф Виссарионович напутствовал его: «Иди и сражайся». Это Сталин сказал сыну. С 27 июля 1941 Яков находился в действующей армии, он имел звание старшего лейтенанта и занимал должность командира 6-й артиллерийской батареи 14-го гаубичного полка 14-й танковой дивизии 7-го механизированного корпуса 20-й армии. 4 июля 1941 они, много там армий, попали в окружение под Витебском. Где Витебск находится? Не слышал вообще. Забой 7 июля 1941 года у реки Черногостница под Северно-Витебской области наряду с другими бойцами Яков Джугашвили был представлен в правительственной награде. Был бой 7 числа, он получил награду за него. 16 июля 1941 при выходе из окружения возле города Лиозна он пропал. Согласно трехстраничному рапорту бригадного комиссара Румянцева, безуспешные поиски сына. Тут комментарий очень интересный. Апостол перед ними, как последний оставшийся профессор мира. Сталина продолжались до 25 июля, грубо говоря, 10 дней. Согласно показаниям красноармейца, с которым Яков пытался выйти из окружения, сутками ранее оба бойца переоделись в крестьянскую одежду и закопали свои документы. Позже двинулись дальше, а Джугашвили присел отдохнуть. Поскольку рядом не было немцев, тот красноармеец был уверен, что Яков вышел к своим. На следующий день, когда Джугашвили не вышел к своим из ставки ВГК, была направлена шифровка следующего содержания. Жуков приказал немедленно выяснить и донести в штаб фронта, где находится командир 14-й, где находится Яков. Позже выяснилось, что 19 июля 1941 года, ориентируйтесь, да, берлинское радио сообщило о том, что сын Сталина попал в плен. В дальнейшем гитлеровцы стали разбрасывать над позициями советских войск листовки с изображением Якова и призывами сдаться в плен. Одна такая листовка была передана 7 августа Сталину. Она содержала текст письма, якобы написано Яковом. 15 августа 1941 года газета «Красная звезда», редакция, которая еще не знала о плене Якова, писала: «Изумительный пример подлинного героизма показал в боях под Витебском командир батареи Яков Джугашвили. В ожесточенном бою он до последнего снаряда не оставлял своего поста, уничтожая врага». Что вам это напоминает? Не знаю, да, это история, не слышал. Киргиз. Сын Сталина уже в плену, а про него пишет целая газета «Красная звезда». О том, что он героически до последнего снаряда не оставлял своего поста, уничтожал врага. Помните, это что-то открытие было какое-то сейчас для меня. Я не интересовался этой темой, потому что в основном знал, что это все галимая чепуха вокруг этого бандита Сталина. Что типа, когда его сын попал в плен, он сказал его расстрелять. Типа там полковника, то ли этого. Совершенно верно. Я солдата на генерала не меняю. Генерала не Ему меняю, Гитлер Да. предложил поменять сына на Паулюса, взятого в плен фельдмаршала в Сталинграде. Сталин отказался менять сына на фельдмаршала. А тут о чем? Это же Сталина сын. Там пишут что-то. Видишь, у украинцев принципиальная позиция не называть Вторую мировую войну Великой Отечественной войной. Это принципиальная позиция. Золкин уже дважды это употребил здесь, и у него он как бы пример приводит Сталина. Не употреблял он Тесла, он сразу говорит по-вашему. Второй раз уже, без вашего. Нет, он один раз сказал, зачем ему это повторять. Он говорит, мировая война, по-вашему, отечественная война. Он так и сказал, не придирайся. Парма только что после освобождения Чечни надо будет заменить памятник Гекалу на этих 3 дураков. 3 дурака, да, у нас же был в Грозном. Новый памятник возродить.
Им надо Да, поставить трех дураков. Три дурака, танца тоже. Вот весь бог. Три сапога пара. То, что сделали с киргизом, сделали героя, только по датам у них не было. Он попал в плен, короче. Возможность обмена. Широко распространена версия о том, что немецкое командование предлагало обменять Якова на фельдмаршала Паулюса, взятого Красной армией в плен в Сталинграде. Но Сталин отказался, никаких документальных подтверждений этому факту не найдено. Однако в киноэпопее освобождения сценаристы приписали Сталину фразу «Я солдата на фельдмаршала не меняю». Еще раз. Ого. Немцы, зная, что это сын Сталина, то есть это модный пленный, понимаем, да? Сын вождя всего Союза Советского, вот этого движения, предлагали, отдаем тебе твоего сына, а ты нам отдай там фельдмаршала какого-то. Документов на эту тему не было, но в кино сказали, что Сталин настолько был принципиальным дебилом, идиотом, я солдата на фельдмаршала не меняю. Вопрос. Между прочим, обменов пленными не было. В курсе? Во время войн обмена пленными не было. Я не знаю, напишите в комментариях, интересны ли вот такие вот исторические истории, исторические хроники, исторические сводки. Потому что, типа, чтобы не получалось, что много чего-то навалено, но думаю, многим из вас тоже интересно, кто этого не знает. Там дальше будет вообще интересная тема, и она будет ответом про обмены, которые сейчас происходят, и как они делаются, что чего. Про конвенцию будет тоже. Зимой 43-го... И еще Тесла, не удивляйся его иногда руснявым замашкам, потому что он сутками сидит с русскими, и в интервью он ее берет, понимаешь? С кем повелся, с кем поведешься, того и наберешься, вот, чумаку. Поэтому чуть-чуть... Я в последнее время все больше склоняюсь к мысли, что он в этих закидонах искренний. Да какой? Да, он искренен, только уже вошел в тему, понимаешь? Уже он в России находится постоянно в окружении русских и общается постоянно с русскими. Он в России находится, и мышление у него по чуть-чуть изменилось. Да нет, это что? Ох, ах, точка, у тебя микрофон включился. В общем, 44-го, уже после Сталинграда, отец вдруг сказал... Короче, это обычная байка про великого вождя, короче, бандита, грабителя каравана Сталина. То он не отдал сына, там, туда, не взял сына, там, за фельдмаршала. Обычная байка из байкоста. Хадис, недостоверный. Его иснаде присутствует, короче. Кто там стоит, короче. Неизвестный. Сказал мне в одну из редких тогда наших встреч. Немцы предлагали обменять Яшу на кого-нибудь из своих. Стану я с ними торговаться? Нет, на войне как на войне. Это он говорил Жукову. Это они где-то там ходили. Как вы думаете, почему отец не захотел забрать сына? Не знаю. Даже не знаю, как отец будет отказываться от своего сына. Гибель. Летом 1945 года в одном из тайников СС в Южной Германии сотрудники спецслужб США обнаружили материалы, которые проливали свет на судьбу Якова Джугашвили. Так, допрошенный комиссией часовой лагеря, в котором он был, показал, что вечером 14 апреля 1943 года Яков Джугашвили не выполнил приказа зайти в барак и потребовал встречи с комендантом лагеря. Начальник караула унтершарф СС Юнглинг ответил, что комендант уже, скорее всего, не в лагере, и ему придется ждать до утра. Но Джугашвили настаивал на своем, при этом он был в сильно возбужденном состоянии. Юнглинг пошел позвонить коменданту лагеря, а Джугашвили после его ухода внезапно направился через нейтральную тропку к проволоке. Понимаете, что я говорю или нет? Ну, чуть-чуть понимаю. Что это чуть-чуть? Ну, там не все так. Короче, Яша, сын Сталина, захотел поговорить с комендантом лагеря. Ему сказали, что нема коменданта. Так понятно? Коменданта нету? Коменданта нету, до утра жди. И Яша, как истинный дебил, пошел к высоковольтной проволоке и на ней, короче, повис. Короче, Джугашвили после его ухода внезапно направился через нейтральную тропку к проволоке.
После охраны окрика часового закричал: «Часовой стреляет». Хафрик кричал ему: «Вернись в барак», но Яков побежал к проволоке под током высокого напряжения и схватился за нее двумя руками. Схватился, земля, ай-яй-яй, 200-й. Хафрик выстрелил ему в голову, тело упало на проволоку и осталось висеть на ней. Показания Густава Вергнера, командира батальона СС, охранявшего концлагерь, полностью совпадали с показаниями Хафрика. Вергнер при этом уточнил, что убийство произошло в 7 вечера. Согласно протоколу вскрытия, пуля попала в голову в 4 сантиметрах от правого уха и раздробила череп, однако смерть наступила от электричества. Труп был сожжен в крематории лагеря. Током убило его. Током убило, правильно. Зачем я вам рассказал эту историю? Про это видео? Нет, это просто мы идем по такому набросанному пути, где есть вы, пленные, есть ваш командир, который... Он хочет, наверное, сказать, на каких мифах воспитывают российский народ, людей, населяющих Россию, типа рассказывая эти байки, что круто для в мировоззрении именно поддерживающих Россию людей. Их не мозгу круто это, когда он такой Сталин там и так далее, не меняет сына и так далее. Типа он хочет сказать, что Абди то же самое. Типа, вот так они мыслят, им на все наплевать. Типа, эти ручки, эти итоги, ты босс, это дичь, говорит, что вы ему нахрен не нужны. Правильно? Говорит? Да. Говорит. Есть киргиз, который попал в плен как? Добровольно. Сам пришел в плен с позиции, и при этом он еще в плену объяснял, что его силой забрали из Москвы. При этом есть Кадыров, который сделал из киргиза героя, которого привезли в чисто поле, одели с иголочки во все новое, и он заплетающимся языком рассказывает о том, как брали там высоту. При этом у него даже магазинов нету на бронике. Соответственно, вывод какой мы можем сделать? Кино, правильно, красавчик. 5 баллов. За это кино тоже 7 баллов. Ну правильно, же нормально, ну логика же есть. Потом я вам привожу пример. Вы же сыны Кадырова? Сыны нет. Не сыны нет. Ну ты же про него говорил о том, что если Алудинов сказал не менять, но Кадыров захочет поменять, то вас поменяют. Да. Кто он для тебя? Кадыров наш глава республики. Правильно, вождь. Назовем это так. Правильно? Да. Ну, все ж по-честному. Да. История. О чем? История там бумага о Сталина. А Сталин? Сын Сталина. Это, как грубо говоря, сын Путина. Это весомая фигура? Ну, да. Его надо забрать из плена? Ну, надо было, не знаю, почему он так. Почему? Как вы думаете? Даже не знаю, в голову не приходится ничего. Почему он так сделал своего сына? Ну, как ты думаешь, почему он не забрал своего сына? Не знаю. В то время у меня наверное было из-за этого. Да. Обменов не было, правильно. Из-за этого, наверное. Но он ему мог забрать, ему немцы предлагали. Да. Потому что вы империя гребаная. Вы мясо. Вы мясо. Конкретно вы втроем этому доказательство. Потому что чеченцы не воюют на войне. Они сидят на границе. И он сказал, что вы в плен сдались. Вот ручка, убейтесь. Сказал, я же не придумал. Смойте свой позор кровью. Ну, лично я. Ручка хорошая. Пишет тоненько. Во-вторых, но только конченый может подорвать себя. То есть, если выбор попасть в плен или убить себя, то лучше попасть в плен. И проблема командира. Ротный его сдал. Хищник. Алкоголик, короче. У меня есть на него уже справка. Легко. Ноутбук, интернет. Надо спрашивать командира. Где твой командир был, когда тебя в плен брали? Не знаю, где был. Но они в другом месте были. Лапти Аладдина. Где был, не знаю. Ну, сказали, короче, там все забито, короче, не вариант вас забрать, короче, до последнего, там посмотреть, что у вас
получится там. Умирайте до последнего. Нет, там сказали, делайте то, что делают русские, и все. Ну, интересно поставлено было? Да. Проблема в том, что они не знают, кто такой Сталин, они не знают уровень, ну, масштаб этого, короче, человека. Сталин это, грубо говоря, как 100 Кадыровых. Это крутой чувак? Это в 100 раз круче. По количеству народу. То есть сколько там у вас населения? Ну, не знаю, примерно. Да, Ну, сколько населения Чечни, кто знает? Пока не интересовался, да. А когда ты заинтересуешься? Сколько тебе должно лет стукнуть? Сколько населения Чечни? Вы что, реально на приколе? Только сейчас, да. Не знаем, серьезно. Ну, сколько, Здравствуйте, диплом купил. Много. Много это сколько? А? Жестко троллит он, конечно, их. А мил был 1,5 миллиона. Ну, миллион примерно хотя бы, скажи там. Все это говорят, все, хотя там 2-3 миллиона уже по миру. Непосредственно, конечно. Он думает 5000. Ну, я не знаю, короче. Миллион там, если не знают, это вообще уже там 90% знают, что миллион есть. Четвертый раунд я Алкиалудино дал, да? Свободе сенатор. Что я хотел сказать? Ну, не знаю, это, ну, примерно. Миллион, 2 миллиона, ну, не знаю точно. А население всей Рабзии вашей? Тоже не знаю, ну, как почитать, ну, так, я не знаю точно. А население моей страны, которую вы убиваете? Не знаю. Мы там посмотрим, там чеченец охарактеризует. Поговорим теперь про, ну, понятно, короче, что они не знают, но суть не в этом. Сейчас вы поймете, почему, к чему я это все веду. Википедия. То же самое, чтобы никто не мог сказать мне, что я что-то придумал, нашифровал, вы все можете открыть. Советские военнопленные во время Великой Отечественной войны. Вы, естественно, этого не знаете. Да. Вопрос о международных конвенциях. Возможно, сейчас будет кому-то скучно, но это ответ и про современность, очень большой. Это то, что вы спрашиваете меня постоянно, то, что вы спрашиваете Золкина постоянно. Вопрос о международных конвенциях. Очень важная тема, причем она касается всех. И русских тоже, и чеченцев тоже, и вас тоже касается. Тяжелое положение советских военнослужащих в нацистском плену гитлеровское руководство объяснило тем, что СССР не признал Гаагскую конвенцию 1907 года о законах и обычаях сухопутной войны и не подписал Женевскую конвенцию 1929 года, определяющую правовой статус военнопленных, хотя эта конвенция была подписана 47 странами. Что такое конвенция, вы знаете? Я не знаю. Что такое конвенция? Тоже не знаю. Это свод документов и правил. Можно кое-что сказать? Вам можно делать, как вы... Конечно. Просто хотел напомнить, что во время русско-чеченской войны на стороне России воевали миллионы украинцев. Просто чтобы мы знали, что они тоже в то время были. Миллионы это слишком смехотворно будет. Потому что армия не была там миллион. Там войска были от 200-300 тысяч, там цифры были 400. Это самый максимум. Вся армия миллиона. Да, 400, без разницы. У них были там герои России были, Буданова в основном, если у них тоже многие воевали на стороне русских. Я понимаю, но не миллион же. Когда нас сослали, они переехали в Чечню жить, в наши дома. Да, просто он говорит, вы имперцы, и как будто все чеченцы сейчас виноваты. Ну, конечно, они же с этой армией пришли. Подворачивается. Вот просто у меня и момент не подворачивается, я очень злая на этих украинцев. Они твари продажные. Все для меня. На нашей стороне они тоже воевали.
немало. Это просто ничем не подкрепленные, как бы, голословные обвинения. Они ничем, никакого внимания не вызовут. И ничего они абсолютно не дадут. Все твари украинцы, да, бабушка там, не знаю, старик какой-то, мальчик маленький, все, надо полностью всех, дисклеймер, это шутка, украинцев, Тем не менее, он был всегда баханы и луку и бутыга есть такое тоже лечиться. Да, там все украинцы там голодомор им устроили 7 миллионов там. Ленин с голода поубивал, они, оказывается, в Чечню переехали в наши дома. Все у них хорошо было. И приезжали они нормально. Это, конечно, адекватно, если смотреть, то, конечно, среди украинцев большая часть адекватные, хорошие люди. Просто то, что он говорит там, вы не кадыровцы, вы чеченцы, вы имперцы, там, зачем это вот на всех Вы имперцы не говорит, он говорит, вы империя, а вы трое мяса, вы никто. Я вообще не знаю, что... зацепиться там момент, если... Я очень внимательно его слушаю, и я не вижу момента цепляться за его слово. Вообще. Украинцы какие-то были среди русских, там, миллион, конечно, их миллион не было, однозначно. Какие-то, наверное, были с украинскими корнями в российской армии. Но эта же армия является такой же имперской армией на тот момент. Сегодня как бы Россия... Да сейчас ночью там сами чеченцы убивали чеченцев. Сами украинцы сегодня убивают украинцев, называют их там хохлами и так далее друг друга. Это везде есть. Нельзя поддаваться эмоциями и переходить на вот такие, скажем так, ничем не подкрепленные, не логические, не обоснованные, несознательные, эмоциональные упреки. Если они в российской армии, почему не сказать, российская армия, вы русские, почему он не говорит? Во всем мире же они как русские. Потому что он не чеченец, он не в твоем положении. Ты, если бы там сидел бы, это говорил бы. Зачем мы думаем и считаем, что вот украинец тоже должен говорить то же самое, что мы думаем. Ему должно быть наплевать полностью на весь чеченский народ, на чеченцев. Ему вообще должно на это быть плевать. Что было там 20 лет назад, как наши предки воевали героически, как они умерли. Он живет сегодняшним днем, он не живет историей, как мы. Сегодня чеченцы приводят на его землю и убивают его людей в составе российской армии. А Россия, почему он не говорит? Потому что России самой непонятно и миру непонятно, что такое Россия. Понимаешь, там друг друга там всему миру представляют Чечню как отдельное государство. Кадырова распиарили мы сами и другие наши типа блогеры через подачи российских спецслужб. Как будто независимую фигуру Кадырова. Понимаешь? И ему вообще должно быть на это наплевать. Он не обязан в этом во всем разбираться. Он видит перед собой трех военнопленных, которые отвечают, что они чеченцы. Что они воевали вместе с русскими против украинцев. И все. Он говорит, вы империя, Россия. Потом уточняет, а вы пушечное мясо. Вы никто, вы никому не нужны. Я, наоборот, в этом вижу пользу. Потому что другие, которые захотят или хотят туда пойти, увидят и поймут, что они никто. Что ты им скажет то же самое, если они попадут в плен. Что все слова наши не бросаем, что вызволили там с плена какого-то кадыровца, что все это спектакль, театр. Ему придет хоть на каплю осознания, в каком мире он живет, что за пропаганду ему 30 лет вливали.
Сейчас эти люди будут смотреть, и военные будут смотреть из Чечни, и молодежь их будет смотреть из Чечни, и военные будут смотреть. То есть люди будут уже понимать, меня, тебя, Мило, Халиф Аль-Маймун, не смотрят чеченцы. Столько много количества, которые будут смотреть вот этого. Вот мы же согласны, да, что больше, чем твои слова и мои слова, наш народ услышит слова вот этого, из этого видео, и из видео Тумсо Абдурахманова, точнее, извиняюсь, Саддама Ашишани. Поэтому как бы он нам наоборот оказывает услугу. И заодно урок истории преподает этим. Да, совершенно и уроком на всю жизнь запомните Ирёнце. Да. Да, да, подумаешь, там нас обидели словом, обделили вниманием и изучением нашей истории. Подумаешь? Но Ну есть да, и другая сторона в этом. да, видеть ФСБ в нем, ну, это надо захотеть, чтобы увидеть в нем ФСБ. Reaction от Ukrainian. Я не буду на них ругаться. Одну минуту просто дайте. Идет война, страна объявила войну, как бы, ну, это, не знаю, там, СВО или спецоперация. Естественно, есть люди, которые добровольно идут, есть люди, которых по принуждению туда засылают в мобилизацию. У нас в Чечне мы сами знаем, да, как люди добровольчпу, боцошпу, маха и сидеть сейчас и на весь мир вот это. Я это вижу как пиар. Больше никак я это не вижу со стороны Украины. Добровольцы. Войн Раска и Чанцанюк Хилбо Украинш Раска Эстенивы. Слышал ты когда-нибудь? Мы находимся в составе России. Какие претензии к нам, как к республике? Вот что я хочу донести. Какие претензии? На лбу не написано, он милух, дукар. Он насильного не. Всегда мелко, в России, ты должен ехать, когда мобилизация. Раска всегда вечер, эхо не наша бог. Войвик ну цель ситуация, а вот пиар-компания, она говорит, она совершенно права в этом. И пиар-компания, но она, наверное, думает, что пиар-компания это обязательно что-то плохое. Нет, я уже в начале этого эфира сказал, что это пиар, и что это очень хорошо, и что именно повторно надо бить по этой болевой точке, что она поймана, по ней надо бить, чтобы чуть-чуть из спячки нашего народа проснуть. Добровольно они туда едут, не добровольно. Ну, чем другого человека убить, это не оправдание, что меня насильно кинули сюда, и теперь я насильно убиваю кого-то. Пусть повесится. Просто делать все время акцент на том, что вот чеченцы... Не, все время акцент это мы делаем. Зачем? Не, все время это мы акцент делали. На его канал просто вот так зайдешь, любой зайдет, видео откроет. Там чеченцы это последние 2-3 видео. Это я его год уже с лишним смотрю, этого блога. Я чеченцев там увидел вот один раз, и вы все это увидели и думаете, что это постоянно. Нет, вот тут сотни и сотни разговоров с русскими. Вы, если этого не смотрели, это же не значит, что Карпенко бьет именно чеченцев. Он погнал чеченцев, он сделал одно видео с чеченцем, и все. И дальше это продолжилось. Он видит, что из этого есть ажиотаж, потому что когда в глубинку деревни русская он звонит, всем плевать на это. Никто это не смотрит, и никакого ажиотажа. То есть двига нету. А когда он говорит о чеченцах, то уже начинается вся русская там община, русские нацисты, националисты, кадыровцы, чеченцы. Из этого есть какой-то сдвиг. Армат, у него у него есть эти с другими национальностями,
кроме русских чеченцев? Есть. Есть с бурятами есть там. Я 2 с года тувинцами. его все видео. Я 2 года все все его видео просматриваю. Он конкретно там даже родителей топит по-страшному, что воюет. Да, он очень. Я уверен, перед За разговором. машину отдает что Армат насчет этого права. Он перед этим разговором, эти трое 100% ему сказали, чтобы они дали им перерыв покурить, чтобы на камеру у нас не принято, как в прошлом эфире этот Синий говорил. Я уверен, что в этом он ни одному человеку такого не делал перерыв. Но как интервью начнется, так оно и идет. И курят они. А тут этот чеченец в прошлом интервью говорил там, давай сначала перед эфиром покурю, короче, у нас там на камеру не принято туда-сюда. И в этот раз я уверен, что они ему сказали, можно мы сделаем перерыв там. И когда они что позвонят домой, я уверен, что они ему сказали, можно мы там просто быстро поговорим, не бери там трубку. А у других, у русских, он берет трубку и мать полностью чморит, показывает все это семейство русское. Поэтому как бы, вы заблуждаетесь очень сильно просто, поэтому как бы слишком паритесь. Я одно заметил. Это мне неприятно. Я одно заметил. Хотя Гуцега, 3 человека, не 1 человек. Полная неграмотность. Откуда полная неграмотность? Элементарно. Потенциально военных или потенциального врага количество населения своего государства, своего народа и полицзанятия яшаят армия. В армии Мадац, нас же даже в армию не брали все эти годы. Чеченцев, ингушей, по-моему, да, тоже. Призыва не было. Если ты сейчас на войне, потенциальный врага, государство, что за государство, сколько населения, Бог бабьешь бац. Бабьешь бац с чурками, бабьешь бац. Это как бы после войны у чеченцев нету призыва в армию. Там надо через знакомых, через там писать, чтобы тебя взяли в армию, и то неизвестно, возьмут тебя или нет. То есть, чтобы вы все зрители наши, Сободешсан секунд. Чтобы все зрители и украинцы, и не только кто смотрит, понимали, ни один чеченец из этих, наверное, есть какое-то исключение, может быть, но они даже в армии, чеченцы в армии даже не было российской. То есть у нас призыва вообще нету после оккупации. А сейчас не было, сейчас есть призыв. Нету. Сколько чеченцев, Шейх миллион хотя бы Ахмад Язар, Тамар Дадашев, Сейчас призыв есть, да? Есть призыв. Заявление Ахча даже Бахлех, момент Лахтига. Сободай шенс чуется. Тесла царь здорово, микрофон латин. Призыв есть. В самом начале даже, в самом момент Юхтига, 300 согласий, по-моему, батальон украинцы уничтожили, Цуюка Виссен, 19-летний, Санохчи Канту и Кадыровцы, Шабяхтан был уже наемник, они его показывают, он говорит, срочник уша богш. И я дома еще знаю, что срочник забирать. Дик Хайон уже срочник забирать. Нет, срочник из российских городов бегу. Я имею в виду 18 лет армию, когда берут. Да, 18-летний забирать. Призыв выплатится, как это нет. То есть у нас каждый чеченец по наступлению 18 лет, ему приходит призыв сегодня, да? Пока если он в университете, там не отмазался, не белый билет,
Короче, и он ждача, да, приходит. Вот сейчас появилась недавно информация о том, что вот раньше, когда приходила повестка, ты должен был ее видеть и подписать. А сейчас она приходит вне зависимости, видел ты ее или нет, по электронному. Короче, всех сейчас вербуют на новый призыв. Значит, начался недавно. Этот новый поток беженцев, вот сейчас, который в Хорватии, в Словении, вот родители с 18-летними, совершеннолетними подростками, весь этот поток из-за этого призыва, они спасают своих детей. В прошлом году я смотрел Хорватию, интересовался поехать там, и отдохнуть чуть-чуть, время провести. Там вообще ни одного иммигранта не было, кроме нескольких там украинцев, русскоговорящих, которые по удаленке работали там и остались. В этом году все лагеря забиты беженцами, чеченцами в основном. И в массе кавказцами, но 99% чеченцами, у которых дети совершеннолетние, родители, которые спасают своих детей от призыва, чтобы не кидали в Украину. Вот. От призыва это можно легко 100% факт, правда. ребенка в университет отдать. Зачем в другую страну уезжать? Университет есть бабки, детей в университет отдавать. Университет не заберут. Всеобщий призыв. Университет есть бабки, в университет отдавать. Люди на последние деньги живут. Да, на бюджет можно устроиться легко, там баллы невысокие. Да, легко можно устроиться. Очень Клянусь, легко. Мне можно. сказали 900 тысяч. С высшим баллом. Благодарю и Карпенко вас. И если абстрактно смотреть на эту картину, абсолютно наплевать Тушинцу, Новчи и чеченцам, про чеченцев и про русских. Его главная задача просто разделить, раздробить и Разбить врага, короче. Да, стратегическая у него вот эта цель. Да, прям так и пополам, должно быть. чтобы друг друга не любили, ненавидели чеченцы, Да, русские, совершенно татары, верно. башкиры. Хотя абсолютно никаких там личных у него нет. Да, совершенно верно. Абсолютно верно. Поддерживаю. Имя его Киргиз. Это реально не позывной. Он попал в плен. Его забирал лично Саралиев на своем джипе. Приехал. Что вам это напоминает? Не знаю, да, это история, но не слышал. Летом 1945 года в одном из тайников СС в Южной Германии сотрудники спецслужб США от электричества. Труп был сожжен в крематории лагеря. Добровольно. Сам пришел в плен с позиции, и при этом он еще в плену объяснял, что его силой забрали из Москвы. Ну правильно же, нормально, ну логика же есть. Потом я вам привожу пример. Вы же сами Кадырова? Сын нет. Не сын, нет. Ну ты же про него говорил о том, что если Алудинов сказал не менять, но Кадыров захочет поменять, то вас поменяют. Да. Кто он для тебя? Кадыров наш глава республики. Правильно, вождь. Игуду махеш мадат. Звука нету, парма.
Есть. Ясно. Да что var Мы не hangi uşaq da? Hoş hangi uşaq bu diye zaza? Покручивать я шумя. Да бог, я движу. Да, 10 секунд только не было. Не успели никто отреагировать. 10 секунд только не было. Ага, все понятно. Армат, я еще одну заметку сделаю, ремарку. Вот этот поток беженцев, который был, этот поток беженцев уже приостановился из-за того, что тогда еще, когда этот поток был, в Чечне не выдавали загранпаспорта, их выдавали только в Москве. Сейчас, документы подавали в Чечне, а паспорта делались в Москве. Готовые потом привозили в Чечню. Сейчас полный запрет на загранпаспорта для чеченцев, чтобы не покидали страну. Полный запрет. 100%. Это буквально месяц назад. То есть, хочешь ты или не хочешь ты, уже не убежишь. Кто успел, тот успел. Все, кто не успел, тот уже его, если поймают, в общем. А не знаешь случаи, которые домой едут из Европы, чтобы у них там что-то случилось, остановили кого-то? В смысле, возможно, Бога? Да, чтобы не выпустили. Абсолютно возможно. Двойное гражданство, и они могут сразу забрать их в армию. Кстати, я слышала, что гамбургер хашхват целован от Украины дохожу больше. Будете. Хажиру, двойное гражданство они забирать будут. Конечно, будут забирать. Худомят, хажват, мимовит, он бьет больше, хажват, худовик, бьет. Да, я давно за этим, слышу, там поехал этот домой, этот, думаю, да, Квартир Ецбан, это был микрорайон Путина. Возможно. Некоторые дома строят там, кто-то еще строит там, едут. Европейцы выкупили. Да, европейцы. Для арабов. Построить она легкая своего шляпа, чтоб ты знал. Дудаю, как? Эсса вечер, квартира вечер, да что-то в Европе завешь. Ерута, Ерут, он бали, золотой только кого, Не, освободи, босс, товарищи, остались хайохпаремся. Ну, я согласен. Много это сколько? Не знаю, это, примерно 1-2 миллиона, не знаю точно. Вопрос о международных конвенциях. Возможно, сейчас будет кому-то скучно, но это ответ и про современность, очень большой. Это то, что вы спрашиваете меня постоянно, то, что вы спрашиваете Золкина постоянно. Вопрос о международных конвенциях. Очень важная тема, причем она касается всех. И русских тоже, и чеченцев тоже, и вас тоже касается. Тяжелое положение советских военнослужащих в нацистском плену гитлеровское руководство объяснило тем, что СССР не признал Гаагскую конвенцию 1907 года о законах и обычаях сухопутной войны и не подписал Женевскую конвенцию 1929 года, определяющую правовой статус военнопленных, хотя эта конвенция была подписана 47 странами. Что такое конвенция, вы знаете? Я не знаю. Что такое Женевская конвенция? Тоже не знаю. Это свод документов и правил, в которых написано, что вам можно делать как военнопленными, что вам положено, что вам запрещено и какие у вас права и обязанности. Это вот, если, например, одна страна воюет с другой страной и появляются военнопленные, и если этих две страны подписали эту конвенцию, то они должны ее соблюдать. То есть если вот там написано в конвенции кормить вас 42 раза в день, то мы должны кормить вас 42 раза в день, и русские должны кормить наших военнопленных 42 раза. Если вам положено звонить или по ссылке, значит положено. Читайте. Это ответ на многие вопросы.
На самом деле Гаагскую конвенцию подписал не СССР, а Российская империя. А Женевская конвенция регламентировала отношения с военнопленными вне зависимости от того, подписали ли их страны конвенцию или нет. Положения настоящей конвенции должны соблюдаться высокими договаривающимися сторонами при всех обстоятельствах. Если на случай войны одна из воюющих сторон окажется не участвующей в конвенции, тем не менее положения таковой остаются обязательными для всех воюющих, конвенцию подписавших. Так. Статья 82 Конвенция об обращении с военнопленными. 25 августа 1931 года, почти 100 лет назад. Нарком иностранных дел Литвинов заявил, что СССР присоединяется к Конвенции Международного Красного Креста об улучшении участи раненых и больных военнопленных, принятых в Женеве 27 июля 1929 года. Основной причиной, по которой Советский Союз не подписал Женевскую конвенцию 1929 года в целом, было несогласие с разделением пленных по национальному признаку. Отказ же СССР от подписания конвенции позволил нацистам использовать этот факт и оставить советских пленных без всякой защиты и контроля со стороны Международного Красного Креста и других организаций, помогающих пленным. Начальник штаба Верховного командования сухопутных войск Вермахта, это немецкая армия, приводил слова Гитлера: так как русские не признают Гаагскую конвенцию, то и обращение с их военнопленными не должно быть в соответствии с решением Гаагской конвенции. Еще раз. Военнопленные Красной армии, которые попали в плен, содержались во много худших условиях по сравнению с другими военнопленными. То есть, если в плен попал солдат армии Соединенных Штатов Америки или Британии, союзных войск, то им можно было и посылки, и письма, и Красный Крест мог их посещать. Советских солдат не могли посещать. Понимаете? На Нюрнбергском процессе защита выступила с заявлением о том, что Женевская конвенция якобы не распространяется на советских военнопленных на том основании, что СССР не является участником этой конвенции. Однако Международный военный трибунал отклонил довод защиты как несостоятельный. Ну понятно, тут типа бла-бла-бла, текст. В первый день войны, 22 июня 1941 года, президент Международного Красного Креста Макс Кубер предложил правительству СССР, Германии, Румынии и Финляндии совершать обмены списками убитых, раненых и попавших в плен. Сам Красный Крест должен был заботиться обо всех пострадавших в ходе военных действий. 27 июня, это спустя 5 дней, в попытке исправить ситуацию с военнопленными нарком иностранных дел Молотов телеграфировал председателю Красного Креста о готовности СССР осуществлять обмены списками военнопленных и готовности пересмотра отношения к Гаагской конвенции. Однако к вопросу о присоединении к Женевской конвенции 1929 года правительство не возвращалось. 1 июня 1941 года СНК СССР приняло постановление об утверждении положения военнопленных, основанное на этом конвенции содержание документации. То есть воевали в 1941 году, а Совок СССР предлагала конвенцию 1907 года. В документе подчеркивал, что советское правительство будет соблюдать требования конвенции в отношении Германии лишь поскольку эта конвенция будет соблюдаться самой Германией. Однако руководство нацистской Германии оставило ноту советскому правительству без внимания. Более того, в тот же день начальник полиции безопасности издал указ, предусматривая уничтожение всех советских военнопленных, которые были или могли быть опасны для национал-социализма. Заканчивая эту историю, фактически положение конвенций по отношению друг к другу не соблюдали ни Германия, ни СССР. Международному Красному Кресту не удалось осуществить ни одной инспекции лагерей для военнопленных на территории СССР. Уже тогда гребаный собор не пускал Красный Крест. Еще раз, кто пропустил? Международному Красному Кресту не удалось осуществить ни одной инспекции лагерей для военнопленных на территории СССР. Попытки обмена информацией между Германией и ее союзниками, Советским Союзом, также не увенчались успехом. Весной 1942 года МКИД СССР в разъяснительном письме сообщил, что никаких переговоров с Красным Крестом Германии и ее союзниками СССР не ведет и на обращение не отвечает. Что я только что рассказал? Кто понял? Что? Ну как у них было то время, вот так я сказал. Что они там делали, а там Всегда готов. который СССР там ни Красный Крест не хотел, и там у них какой-то не было недоговариваемости. Самый хорошо старающийся ученик класса. Так, я понял.
Ну, когда вы... Видишь, если бы вот это говорит о том, что чеченцы, в принципе, если с ними работать, были бы школы и так далее, они обучаемые. Да, да, совершенно верно. Согласен. Ну, согласен, хорошо. Коротко. Тесла, часть чувалбах, там какая-то важная информация. Все, Елыш. Конвенцию, по которой нужно было обмениваться списками военнопленных и пускать к военнопленным Красный Крест и другие организации. СССР за всю Вторую мировую войну ни разу не пустила ни одного инспектора к военнопленным. Ни одного, ни разу. С учетом такого положения немецкие войска и союзники, соответственно, также относились к русским пленным, к советским пленным. Они убивали тех, кто мог оказывать сопротивление, не пускали никого, и военнопленные советской армии обеспечивались по последнему принципу. При этом США, Англия и союзники содержались в лагерях с нормальным уставом, с нормальными условиями жизни. Им были позволены посылки, письма. Про это есть фильмы, кто не знает. Как советские сидят, деревяшку едят, а рядом за стенкой сидят американцы. И у них там посылки есть и письма. Чтобы конвенции подписали, много людей можно было спасти. Самое интересное, те, кто вернулись из плена, отправились в ГУЛАГ как предатели. Да, у них же пленных не было, предатели были. Потом в ГУЛАГе отсидели сначала Бухенвальд, потом Колыма. Там говорят же еще инвалиды, которые были, их вдруг быстро исчезло куда-то. Да, для инвалидов там отдельные городки создавались, их выгоняли из центра городов, давали жилье. Чтобы праздник не портили своим испорченным видом, да? Все верно, что не портили вид социалистических городов. Вы нафиг ему не нужны. Еще со времен Советского Союза. Понимаете? Отношение советского руководства к советским военнослужащим, попавшим в плен. Это то, что касается вас. С самого начала Великой Отечественной войны под подозрение в предательстве попали все военнослужащие и гражданские лица, оказавшиеся даже не на продолжительное время за линией фронта. Во всех кадровых анкетах появился вопрос, были ли ваши родственники на оккупированной территории. Вы поняли, что я прочитал? Что я прочитал? Когда вы объясняете, там лучше понимаете. Совок ввел обязательную анкету с графой, были ли вы в оккупации. Советский Союз всегда относился... Скажи им, что значит оккупация тоже. С презрением к тем, кто был в плену. Так понятно? Статья 193 Уголовного кодекса предусматривала за сдачу в плен, не вызывающую боевой обстановкой, расстрел с конфискацией имущества. Это то, что говорит Алудинов. Если ты попал в плен, ты нам не нужен. Оставьте его себе хоть на 100 лет. Расстрел с конфискацией имущества. В статье 22 положение о воинских преступлениях 27 года говорилось, что сдача в плен, не вызванная боевой обстановкой, а также переход на сторону врага предусматривает высшую меру наказания – расстрел. Если ты попал в плен, как говорит Алуидинов, в сознании и не 300-й, тебя надо расстрелять. Не знаю, почему он сказал. Ну, видимо, ему дали почитать. Расширялась практика заочного осуждения военнослужащих, находившихся за линией фронта, как изменников Родины. Достаточным основанием для такого решения были получены оперативным путем сведения, что их якобы антисоветская деятельность. Вердикт выносился без всякой проверки, иногда лишь по одному заявлению. Достаточно, чтобы он сказал, что ты был в плену, без суда и следствия тебя судили к расстрелу.
В соответствии с приказом Ставки Верховного Главнокомандования от 16 августа 1941 года, командиры и политработники, срывающие знаки различия и сдающиеся в плен, объявляются дезертирами, а их семьям грозит арест, государственного пособия и помощи лишались командиры и группы красноармейцев, сдавшихся врагу, не исчерпав все средства к сопротивлению. Приказ призывал драться до последней возможности, чтобы пробиться к своим. Если ты командир, они твои подчиненные попали в плен, тебя тоже лишали всего. Вот оно, суть. Да. Как вам? Не Иван Маск. Неприятно, конечно, такое услышать. Советский Союз приехал к вам в Чечню в чистом виде. Вы мясо, которое не нужны. Вы попали в плен, это все ваша проблема. Оставьте их до конца жизни в плену. Они предатели. Вот что сказал Апти. А взял он это с Советского Союза. Кстати, вы сейчас в плену содержитесь по конвенции 40-х годов, спустя 80 лет. Хотя есть современная конвенция. Если бы Рашка ее подписала, вы бы могли звонить по видеосвязи своим. А сейчас по Российским Федерациям же... 43-го года конвенция действует. 1900, по-моему, 43-го или 47-го года. Тогда телефонов не было. 2013. А? Телефонов не было 43-го года. Свободи, Дзузукети, РПС, Маршал, УБР. А, Дзузукети, охуела? Чеченцам нужен является мясом для Запада, нас мясом еще называют. Свободи, маршал, свободи. Чеченцам нужен мир, УБР. И до и 43-м года Хилах конвенции, оказывается, в России, я говорю, видео, телефонов тогда не было, конечно. Оказывается, по современной конвенции можно и звонить, там условия хорошие. И когда под оккупацией, когда находились уже это потенциальные враги, Люхак договорился, и под Россией, потенциальный враг Люхаги. Маршал, АГБ. Свой бережный мясо был шпамел для школы. В то же время сами украинцы являются мясом для Запада. На их страну напали люди, они защищают свою страну и являются мясом Запада, да? Ну, когда Украина получала независимость, там было главное условие, что они будут нейтральными. Они сказали, что нейтральными не будут. А где это было условие? Ну, когда они получали независимость, было. А сейчас они в НАТО В захотели. смысле получали независимость? Они нарушают От нейтралитет. кого они независимость? Из-за этого это война. Из-за того, что Я они в понимаю. НАТО хотели. От кого они независимость получили? От Советского Союза. В смысле? Советский Союз развалился. Ну, это независимость. Была какая-то конвенция при поддержке Америки, с одной стороны, и России. Как раз то, что у украинцев, первое, они отказываются от ядерного оружия, и второе, то, что они поддерживают нейтралитет. И вот по этим причинам якобы с крымского вопроса начался... Подожди. Дай мне сказать. Нейтралитет поддержит, а Украина что, вступила в НАТО? Там же был то, что размещение натовских... Никаких НАТО там не было размещения, не надо врать, им даже сейчас не дают оружие, и НАТО не хотят, после даже начала войны брать, короче. Подожди, дай мне закончить, дай мне закончить свои аргументы, или я тебе выключу и все равно их скажу. 70% до 2014 года 70% были против населения Украины, там демократическая страна, в отличие от Русни, были против вступления в НАТО. Сейчас их наоборот, 70% за то, чтобы войти в НАТО. Если ты говоришь, что они перед кем-то там должны были отчитываться, что они никуда в НАТО будут не вступать. То есть ты говоришь, что они были на положении подчиненных России, так?
плюс выходит на... То есть ты, какая же это тогда, подожди, и какая же это тогда независимость, если они в подчинении русских, которые их наказывают, если они что-то не так... Было ядерное оружие от Советского Союза. Да, у них забрали ядерное оружие, подожди, да, у них забрали ядерное оружие вместе с Америкой, сказали, что ваши границы неприкосновенны. Никто им не сказал... Да, что вы гарантируем ваши границы неприкосновенности. Нет в этом договоре ни о каком НАТО, ни о каком нейтралитете, там просто написано... Причем Русня несколько раз этот договор возобновляла. То есть они также несколько раз еще подтверждали, что границы Украины, те, которые были в 1991 году, еще вдобавок при Ельцине, потом при Путине, и никакого НАТО там не было, никакого условия НАТО там нету и близко нет. Если ты вообще будешь говорить, что есть какое-то условие НАТО, то оказывается, есть такой хозяин Чингисхан, Москва, который следит, чтобы перед ним надо заискивать и свою независимость им отдавать и говорить: мы не вступим в НАТО, короче, ты не волнуйся, не бей нас. То есть какая это независимость? Сама подавала документы на вступление в НАТО. Да, кстати, Россия хотела вступить в НАТО и в Евросоюз. Да, я тебя объясню. Можно я тебе объясню? Вот двух словах. Давай моральный аспект этого дела. Просто представь ситуацию, то, что Россия или Китай захотели установить военные базы в Мексике, на границе с Америкой. Ты думаешь, Америка дала бы Мексике это сделать? Это то же самое. Военные базы в разных государствах на границе. Еще раз. Проблема. Нет, не в этом проблема. Еще раз. 2014 год. Россия вторгается в Крым. Какие военные базы были в Украине? Ну а по какой причине Россия? В Украине военный переворот к Западу. Оставь, переворот, это их власть. Подожди. Они там устроили переворот. Подожди. Я тебе опять сейчас вырубу все равно скажу. Военный переворот. Ты перешел с баз НАТО на военный переворот. То есть украинский народ, оказывается, не имеет права не вступать в НАТО или не делать военный переворот. Определись. Если там не было военного переворота... Нет, если даже было, да, Пецо, так-то можно, это народное восстание. Но он только что говорил, что они не должны были вступать в НАТО, а тут, оказывается, он хочет, чтобы там не было военного переворота. Куда делся наш? И даже не народное восстание, а просто президент сбежал. Пришлось поставить другого, и все. Никакого переворота там не было. Да. Он сейчас только что нам говорил, что там базы НАТО появились, поэтому Мексике базы, они хотели бы базы этих. Маршал сказал то, что если бы они бы вступили бы в Европу... Нет, если бы не считается, нету такого. Парень. В политике, в договорах нету сослагательного наклонения. Если бы они вступили, если бы солдаты НАТО... если бы Россия не захватила Крым, то солдаты НАТО его захватили бы. Это если не работает. У нас есть факт, ты только что сказал, если бы в Мексике Китай поставил бы базу, это не понравилось бы Америке. Так? Где в Украине была в 2014 году поставлена натовская база? Они же собирались вступить в НАТО. Они собирались в Евросоюз вступить. Вот тогда бы появились... Не НАТО, извини. Вот тогда появились бы, вот тогда вы и начали бы войну. А болтать и сидеть, что если бы на кобы во рту росли грибы, был бы это не рот, а целый огород. Это болтовня. Да, они сейчас появятся. Если это все было причиной напасть на людей и стирать с лица земли города, такие никто как не говорит, Мариуполь, что это правильно. Просто если бы это было бы причиной, то сегодня мы не нашли бы там Финляндию и еще какие-то страны, которые уже вошли в Швецию, НАТО. То есть граница с НАТО России, она еще наоборот расширилась. Если это было причиной, то это очень неудачно. Поверь мне, русские не думают, что Украина вступила в НАТО, это для них по барабану Путину. Русский шовинизм имперский, он хочет подавить и захватить. Плевать ему на НАТО. Есть там база НАТО, нет там базы НАТО. Путин хотел Украину подмять. Это была причина.
Да, это была причина этой войны, никакой другой причины там не было. Причем он поступил очень, скажем так, лоханулся с этим. Если бы они дальше продолжали бы вот так, в 2014 году не захватывали бы Крым, а использовали своих агентов, там, продолжали бы вот это брать и раскачивать, я не уверен, что Украина это пережила бы. То действительно распался. То есть это военное вторжение, наоборот, сплотило украинцев, создало как бы украинскую нацию, скажем так, в политическом плане, которая до этого была такая разношерстная и вялая, такая не жизнеспособная даже, можно сказать. Из-за того, что там в Голодоморе поубивали, это делали, после войны поубивали. То есть украинцев очень сильно вот эта империя геноцидила. Множество раз. Как нас геноцидила. Поэтому, если бы они дальше продолжили своими агентами, деньгами, нефтяными деньгами, я уверен, что Путин 100% в конце концов там, на протяжении 10-20 лет просто-таки развалил бы, она спелым такой орехом упала бы к ногам Путина. Но он пошел войной. Потому что они, русские шовинисты, верят, что они какие-то такая сильная военная держава, там у них какие-то ученые, они все придумали. То есть русский шовинизм вас подвел. Вот этот вонючий русский шовинизм. Вместе с Европой разве не финансировали Украину? Сейчас Русню несколько раз спасли от Украины. Дали бы им оружие, они бы эту Русню вот так позу поставили. Не только сейчас, Тесла. Несколько месяцев. Картина Айвазовского. Не только сейчас американцы спасли, они постоянно их спасают. Не русский народ, не из-за любви к русскому народу, а свои там дела. Чечни спасали Россию. Арманд, я вот тебе скидывал, я вопрос задал в чат GPT, он очень хороший, очень такой правильно ответ дал по поводу, вот, если бы чеченцы выиграли и второй чечено-русской войне, там говорится, что вот исламизация, она вот укоренилась, стала бы сильнее, честнее, вот шариат, вот это все, короче, да, вот если тебе не сложно, вот зайди, личку прочти. Да, он сослался на книги вот этого, его скормили книгами вот этих американских, французских исследователей, которые мы смотрели раньше, видели вот эти ролики, что там исламизация, они очень четко все это, оказывается, с тех времен еще прописывали. Но Дудаев, Масхадов, они очень резко на это отвечали, типа у нас нет никаких ваххабитов, никакой радикализации, это все там Москва придумал, типа. Закрывали глаза на этот вопрос, который указывали. Это когда ненависть к врагу затмевает твой ум. Вот что происходит тогда. Когда я вот задал вопрос по поводу, что было бы, если бы вот чеченцы не приняли ислам, он говорит, что, скорее всего, чеченцы были бы дружелюбнее и вот были бы в составе дружеской России, там никогда не воевали бы и вот имели бы союз с Россией. И не было бы такого, чтобы Россия хотела захватить. Неправда. Один вопрос. Почему вот Грузия или Армения, они не были исламизированы так сильно, как, допустим, северные народы Северного Кавказа? Потому что они христиане массовые. Уже там влияние свое имеет огромная сила. Церковь – это огромная сила, которая может как-то тогда еще противостоять этой пропаганде. А у язычников такой силы не было, у которых есть финансы, накопленные со всего мира, со всей Европы, серебро и золото на протяжении тысячи лет через церковные свои мафиозные по отмыванию денег вот этих банков, скажем так, тогдашних. Понятно. Абсолютно. Разреши мне добавить. Тесла, ты хочешь что-то сказать? Да. Христианская церковь – это система, а язычество – это просто самодеятельность народа. То есть вера, система всегда вера. победит. Да, Искренняя система всегда вера. победит.
наивность. Да, Рецо. Тут против тебя система с огромными финансовым влиянием, опытом. И еще христианство в какой-то степени иммунно против ислама, а язычества нет. Да. И, кстати говоря, именно и язычество тоже есть иммунно против ислама, но язычников обманули. Для них специально Османская империя выбрала новое учение, соединив христианство с исламом, синкретизм в виде суфизма выразился он, и именно его выбрала Османская империя на Кавказе, чтобы он плавно лег на местное язычество. Так это и произошло, на которое плавно в 21 веке легло уже государственный ваххабизм, терроризм Саудовской Аравии, который является рукопожатным в мире. Хотел бы добавить тем, кто, если бы якобы говорил, если бы Россия смогла захватить Украину, то не получается, что Россия сама приближается ближе к НАТО. Вот он. Если бы. Объяснялось то, что не если бы, так бы объяснялось причины, как Россия объясняет эту агрессию. Если бы Да, это понятно, конечно. Россия что-то должна говорить, типа, там фашисты, там нацисты говорили, они там христиан преследуют. Что они говорят? Это весь пропагандистский государственный аппарат работает на полную катушку уже 10 лет. 10 лет, днем и ночью, первый, второй, третий, НТВ, каналы, все эти передачи. Ненависть к украинцам уже 10 лет вдалбливается через эти СМИ. Русские же такие великие, которые там не поддаются там вот этим всяким и так далее. Что с вами случилось? Как вас смог телевизор победить и заставить вас пойти против ваших братьев славян, как вы выражаетесь? Просто телевизор, СМИ в руках, как вы говорите, олигархов, которые захватили Святую Русь. Как это, так вы поддались им, видя все это? Да, вы были бы полностью правы в этом, если бы вы не напали бы на Украину, а подождали бы и там поставили бы, там, не знаю, что-то там, ядерную бомбу, там, начали бы агрессивные действия у вас сбоку там или еще что-то. Либо если бы вы пошли бы и там им помогли бы, когда на них напали или еще что-то, то тогда понятно было бы. Тут все используется. Мы спасали русскоязычное, говорили сначала, там ущемляют русскоязычное. Потом, там военный переворот. Ничто из всего этого, причин которых объясняла российская сторона, не является даже на 10% правдой. Все это ложь и пропаганда. И делается она именно олигархами. И делается именно телевизором. И на этом зарабатывают, как вы выражаетесь, проклятые олигархи. Ну и ничего. Но что мешает на это открыть глаза? Мы великие. Вот что мешает. Если бы этого не было бы, мы люди было бы, например, то совершенно трезво смотрели бы на это и понимали бы эту ситуацию. Ну вот как раз... Там полностью обгажено все в российском каком-то. Виноват Байден или этот, или вот этот, или еще кто-то. Это не просто слова, а это устопризнаны самими же агентами ФСБ, которые были засланы в 2014 году в Славянск по сегодняшний день официально по телевизору выступали, признанный факт. Это не просто голословно сказанные слова. Вот так, если якобы. Схаттер дәрсе. Вопрос к этим так называемым товарищам, которые утверждают, что миллионы украинцев воевали против чеченцев.
сейчас вот эти герои России, как вот это ЧДП ролик был со списком героев России, которые получили в этой войне, вот они сейчас, получается, по ихним этим, ну, по этому ролику, получается, они сейчас находятся в украинской армии и продолжают воевать против чеченцев, да, вот судя по этой истерии, которая здесь, ну, вот у товарищей проходят. Или где они сейчас, вот эти герои России, на чьей стороне они сейчас воюют? Вопрос. На стороне России. Против украинцев или против чеченцев они воюют? Вот они так и не сказали. Против украинцев. Возможно, я не понял вопроса. Правильно. Года, а 2017 года? Мубарас. Нет, вот Хаджа Цермубах, они воевали тогда в составе российской армии против чеченцев. А сейчас Россия воюет против Украины. Вот эти герои России, которые тогда воевали, они сейчас Да, какой да, воюют против российской армии, против Украины. Эти украинцы, которые воевали против чеченцев в составе российской армии, потом воевали в Грузии в составе российской армии, сегодня воюют против Украины в составе российской армии. Ну, это таких людей называют манкуртами. Так получается, мы должны благодарить украинцев за то, что они вот этих героев, которые воевали против чеченцев, их сейчас убивают. Почему? Да, Какие претензии к совершенно украинцам? верно. Совершенно верно. Да, хорошая ремарка. Все, много там генералов, короче. Я всю жизнь молился Богу и вообще существую с молитвой в душе, чтобы все вот эти бомбардировщики и все остальные, которые весь этот геноцид у нас творили, чтобы я не умер, не увидев их наказание. И вот Бог отвечает на мои молитвы в виде украинцев. Так получается, это плохо, что украинцы их убивают, да? Нет, конечно, это очень Плохо, хорошо. да, Таиланд, никто не говорит, что это плохо. Пармат, я тебя обрадую насчет твоей молитвы. На территории Украины очень большие потери российские воздушные, самые последние модификации самолеты массового Да, там калибра приходят сбивают. новости, там воевавший в Чечне полковник там убит, генерал там убит. Для информации, в основном украинские офицеры были летчики и артиллеристы, потому что в Украине, в Киеве была очень сильная артиллерийская школа. Да, там артиллерийский университет был, в котором также Суворов учился, историк. Какое отношение тогдашние украинцы имеют к сегодняшней украинской армии? Почему вот Ну сейчас да, на Украину... ты прав, мы это разбирали, ты прав, согласен. Давайте не будем на Никакое одной отношение, теме. это граждане России. Да, давайте не будем заострять внимание долго на это. Ну, ваша страна эту не подписала. Почему? Не знаю. Ты как ты думаешь? Я не знаю. Ведь хорошо же, если человек попал в плен, имел возможность связаться со... Раз навсегда. Россия это не страна. Россия это разновидность. Хорошо, конечно. А почему твой царь этого не подписывает? Вот это вот. Не знаю. Ответит на вопрос? Я не знаю. Потому что если тебя нету, то и нету проблем. Да. Нет человека, Ты нет можешь проблем. позвонить. Дома не могут там кому-то позвонить. Да. Я тебя перебил, что ты хотел сказать? Ну, сейчас уже Российская Федерация, сейчас они там обмен делают русским. Я надеюсь, если Кадыров нас не оставит, мы тоже, я надеюсь, они тоже не оставят. Но и я почему... Ахти уже сказал, что вы не нужны. Ну, он почему так сказал, даже мы не в курсе. Но Я не верю. Я надеюсь, что Кадыров нас не оставит. Если там по закону Российской Федерации, должны обмен, не знаю как. Штаб не придал, да?
Hoe ratten. Не веришь, что Апти предал, Алиш? Навзрит, Алдис? Я не верю, Алдис. Вы не подписали конвенцию. Ну, я вообще говорю, если русских обвиняют, там вот нас тоже должны обвинять, не знаю, но я думаю, что Кадыров не оставит, не знаю. Я не верю, короче. И сам Апти тоже, но он так говорил, почему, я не знаю, это тоже. Вылизывается перед русскими, и ничего там сложного. Просто вылизывается. Он этот ролик записал на следующий день после того, как вышло твое. Типа я не такая чурка, я чуть-чуть белая чурка, пожалуйста, короче. Не прижимайте сильно сапог на мою шею. Интервью. Не знаю. Даже. Но я тебе говорю. То есть ты там можешь, конечно, не знать, но я тебе про это говорю. Есть что спросить у меня? Могу ответить на вопрос на какой-нибудь. Нет, не знаю. Тебе, кстати, не звонит. Нет вопросов. У меня один вопрос. Почему от вас отказались тех, кто... А? Шорт вопрос. Ага. Они даже не могут толком Пармат отвечать, потому что они боятся. Понимаете вы это? Они боятся даже Дош Алтика, потому что это по Ютубу покажут, Герган нахуй. Вы не видите этого всего? Да, мы видим это, но мы понимаем этого человека. Это не его проблема. Они пришли и воюют с ними на стороне России. Это не его проблема. Ника, Украине, Ольдаться, не шорт-хатта, что вы думаете? Страха это цамбяхчу надо третий класс, а да, можно выйти, а в школе что-то, а у нас обязательно можешь. Да, ходи идут сам, максимум ходи идут сам. Это ärdiätä идут сам, пойд больше Богу. Бежь сама хоши, наш букаш кварт вата, это гон постойки смирно. Да. Они между двумя огнями находятся. Там добровольцы, была, беждик на это мы так переживаем, это мы с тобой, это вот он, Карпенко, украинец, это не должен, как мы с тобой, воспринимать их. Это не его обязанность, он на другой стороне сейчас, понимаешь? Не надо ему менять то, что мы думаем, то, как мы считаем, как мы это воспринимаем. Он это воспринимает по-другому. Он даже вообще как наемников воспринимает Пармат, я думаю. Вы наемник, шбат, уж сам воспринимать, пошли, шуйте, больше. Скорее всего. Потому что там я подписал контракт, этот контракт подписывал. Там у меня дети, там это случилось, то случилось. Денег не хватало. Контракт не хватает, да. Грамотный батюш просто. Вот что он сам отделяет русские, мы бог, что он. Это военнослужащие российские, мы, русские чеченцы. Делайте то, что делают русские. Он батюш грамотный, ой, ой, почалкал, дети войны. На самом деле. Дети войны, ходу позабешь войны, да, Шейхан миллион дуйцев ушел, да, он так хотагуешь, сколько чеченского. Он еще самые низкие слои общества, урбанцы. Конечно, без грамотности. Да, совершенно верно. Да, совершенно верно. Читал? Шасилов Ахмат. Киргиз герой, ну мы видели, какой герой. Да. Не, ну Апти вряд. Это как бы факт. Поэтому Апти сказал, Апти слово забрал. Мы же сколько раз убедились, что он вряд.
Сколько раз он? Соврал. Еще одна интересная тема, по которой опять ко мне чеченцы имеют вопросы. Тема семейных ценностей. О, интересно Вопрос. пошло. Кстати. Хочешь, я тебя разочарую? Ну, до конца уже, чтобы добить тебя. Не хочу. Почему? И так неприятно из-за видео. Нет, ты же на Кадырова надеешься. Ты тоже? Смотрите. Сейчас за 2 минуты поломаю всю вашу веру в Кадырова. Хотите? Не хочу больше. Ага. Всем известно, что у вас в Грозном есть наши пленные. Вы не воюете, но Апти ездит и покупает наших пленных по линии фронта. Знаете это? Ну, не знаете, но я вам говорю. У меня есть ролик на эту тему. Знаете, зачем ему пленные? Не знаю. Как думаете, для чего вашему царю Кадырову нужны наши пленные защитники? Вот логичный ответ какой? Не знаю, может нас обменивать. Умница, твоя версия. Чтобы была возможность отдать наших и забрать своих. Ну, то есть вас. Правильно? Я так считаю. Молодец. Хорошая попытка. Но кто на экране? Кадыров. Кадырмин. Окей. Пленные дома у нас находятся, мы хорошо общаемся с ними, потому что Вот он говорит, пленные дом находится у нас дом. Тихо. Реклама. Залаги не виноваты на самом деле. Ну, не виноваты моя мама, и жена, и дочеря, там, и племянники мои. Против меня ведите все, что хотите. Но семью, мать, не трогайте. Если им важна жизнь этих людей, если они хотят обидеть. Список фамилий военнопленных Кадыров якобы передал бывшему инспектору ООН по направлению на ликвидацию иракского оружия массового уничтожения Скотту Риттеру. Ritter ранее продвигал кадыровский нарратив, что Запад контролирует Украину и использует ее в своих целях. Также на встрече с Риттером показали ролик, на котором мужчины в форме Я воевал, я буду воевать против руководства Америки, западноевропейских стран, до тех пор, пока они не будут менять свою позицию против отношений против нашего государства и против мусульман всего мира. Поэтому против меня ведите все, что хотите. Но семью, мать не трогайте. Если им важна жизнь этих людей. Впрочем, позже Кадыров опроверг свои же слова предложения обменять украинских военнопленных в обмен на снятие санкций с него и его семьи. Услышали? Что вы услышали? Что он обменять будет там украинцев и своих. Он хотел поменять наших пленных на снятие санкций с его матери и его семьи. И назвал такое предложение троллингом. Во время церемонии построения чеченских силовиков сказал, что сделал такое заявление раньше, якобы чтобы показать истинное лицо американских политиков. Начальник главного управления опроверг свои же слова. То есть, еще раз, есть нормальный сюжет этого ролика. Кадыров сказал, есть военнопленные украинцы, бедолаги. Забирайте их, но снимите санкции с моей матери, потому что мать политикой не занималась, как и вы. Понял, для чего ему нужны наши пленные? Чтобы снять санкции. Да, ты же не для того, чтобы забрать вас. Ему похуй на вас. Потому что наложили санкции на его мать и на его сестры, у которых много денег на счетах. Им заблокировали доступ к бабкам. Им еще в Турцию, в Дубае надо ездить, ты не понимаешь? Там один важный момент упустил. Рамзан Ош-Хазирон, я буду всегда против них воевать, которые против Америки, это против всех мусульман Туамдеш. Да, те, кто воюет против всех мусульман. Я сразу вспомнил в этом моменте Доку Умарова, который говорил то же самое. Я он то же самое. Он был террористом, а этот в России, губернатор. Очень интересный разворот событий, да? Понимаете? Да. Прикольно?
А что нет? Ну, также история, да, интересная. Ну. Интересная история, только она тебя напрямую касается. Интервью с ними еще не выходило, но у нас ситуация следующая. У тебя, насколько я помню, есть дочь. Да. На мой вопрос, разрешишь ли ты иноверцу жениться на твоей дочери и встречаться, какой ответ? Это кто инвест? Я, например. Ну, у нас принято только за чеченцев отдать замуж. Замуж за чеченца? Да. Кто у тебя мать? Чеченка. Кто у тебя отец? Русский. Как звать твоего брата? Вот это поворот. Имя? Да. Имя Червялки. Задним числом выписать выше. Да, раз ты вот собагарца. На ногчи-то раз. Шоу выдавали на типу. Специально, это подстава. Yes, поставишь. Впервые, реально. Нет, работает, я говорю. Да, именно. И Хахуш, он собрал материал, короче. Наши Тумсуа, другие комментарии все повозникали, короче. И он тоже человек, короче. Не идеальный, не самый идеальный при том. И поэтому как бы он... Хорошо тогда, если вам так туда-сюда, я вам сейчас сделаю материал. И собрал материал отличный. Сколько мне тоже это не нравится, как и вам, но все равно я признаю, короче. Хороший ход. Отлично. Такое совпадение? Это может быть совпадение? Думаю. Интервью мое, цели нашел, у него уже отдельное интервью, он рассказывает, ДНС, имя, Шуйс, Марио, в Ростове, Эскочи. Тот бросил, больная лежит, мял цель быть, но к чему. Вот, пожалуйста. Все сомнения из-за незнания, поэтому давайте прекращать. Неважно. А твоя фамилия, имя? Неважно. Роман. Ну, некоторые даже у нас, по-моему, я рассказал или нет, за Азербайджана тоже вышли. Ну, такие есть. За русского. Вот, смотри. У тебя дочери есть? Да. Ты разрешишь? За русского? За русского. Ну, если за мусульманина, могу. Нет, за русского. За русского? Не дам одобрения. У тебя отец мусульманин? Да. Не верю. А? Нет. А почему вам, чеченцам, с русскими встречаться можно? Это тоже у нас харам. Харам? Да, там это встречаться там лишние там. Ну так, ну есть, конечно, у нас тоже там некоторые там на русских там женятся. Я не понял. Короче, тут проблема не разделение национальности и религии. То есть эти балбесы думают, что ислам, ну как и 99%, не буду, ладно, балбесы говорить, что ислам и чеченцы это одно и то же. То есть это полная пропаганда. Знаешь, что самое худшее, Парман? Что этот Карпенко тоже так думает. Да, то же самое. Ну он не разбирается, видно, я замечаю. И не должен разбираться. Вы ему и разобраться надеешься. Он хочет понять суть, почему это так, как видно. Да, он хочет понять, но не самых, короче. Что это имеет отношение к войне? Выдаем мы за какие-то другие нации наших девушек или не выдаем? Зачем эти вопросы? Ну, эти вопросы, короче, они очень... смотреть не будут. Это ситуация в России. Он ковыряет в России ситуацию, потому что там гуляют ролики, и наши кидают, заходят вот эти всякие с нацистскими символиками, не нацистскими, а, скажем так, они их ставят как нацисты, хотя это языческий знак солнца, древний чеченский, арийский, индоевропейский, но будучи мусульманами. То есть соединив две абсолютно несоединяемые культуры, они заходят, кидают там целые стикеры, создают вот
у нас тоже тут ошивается там несколько чуваков, там история Чечни, там есть несколько чуваков с группами, которые этим занимаются, будучи мусульманами, соединяют это все. То есть, что я хочу сказать? Национальность, национализм, национальность, не выдавать замуж чеченок за других, это чисто националистическое. Национализм, сохранить свою национальность и так далее, и все остальное. Я не выдам, я не выдам за русского там или этого украинца, мы только за чеченцев выдаем, и тут же, опять же, короче, если мусульмане. То есть тут как бы ты выдаешь. И националистическое тут полностью отпадает. То есть для русского мусульманина можно, для этого не можно. То есть тут как бы не принято выдавать почему, чтобы сохранить нацию и чеченскую культуру. А если ты выдаешь за русского из-за того, что он мусульманин, то ты не относишься к тому, что ты приводишь «у нас не принято». У нас, у чеченцев не принято. У вас, у мусульман, это принято. Сегодня вы, если мусульмане, то признайте этот факт и все, заканчивайте с этим. Чуть-чуть, чтобы для сведения. Там тут, по-разному бывает, но не каждое, редкие случаи. Вот эту тему и прокомментировал, короче, в своем интервью один чеченец. Знаете? Да. Знает? Кто это? Там по это ролике видел. Томсо какой-то. Да. Там Абу Шаддам. Кто он вообще в Чечне считается? Я не знаю, про него в Чечне там никто не говорил. Вы его знаете? Блогер какой-то. Блогер. За границей. Да, убить вы его хотели. Посмотрим, да? Посмотрим. Салам алейкум. Отхожу потихоньку. Посмотрим вчера интервью Карпенко с очередным кадыровским пленным, тупым кадыровским пленным. Настолько тупым, что... Это он про тебя. Это не мои слова. Я тебя так ни разу не называл. Молодец, молодец. Арма, цветнета, минута это была. Да, Гала Квайл и Визендейл. Вот, когда этот ролик появился, Томсо, я сразу за голову схватился, и вставки акции, да что ты несешь, черт побери. Я сразу подумал, Лейла, что ты делаешь? Я сразу знал, что за этим последует, опять же, еще хуже видео. Вот результат. Он ему дает повод создавать новый материал, отвечать, развивать сюжет. Да, совершенно верно. Все, Марков вернулся. Я их обоих благодарю. Потому что благодаря... не знаю, почему на этом ролике Томсо считает себя каким-то образованным. Это полный баран. Просто на русском он хорошо разговаривает, потому что у него начальник был ФСБшник Шмаков, который до сих пор с Кадыровым. И до сих пор Томсо в недавнем своем ролике, когда ему задают в эфире вопрос, отвечает прямо: да, это мой брат мусульманин, ему не понравится, что мы о нем говорим. Если ты меня слышишь, Игорь Шмаков, салам тебе большой. Все эти материалы у нас есть, мы уже год в своих эфирах упоминаем это периодически, когда тема о нем заходит. Еще этот Шмаков, брат Кадырова, как это понять? Брат Томсо, как может быть братом Муртада и там бидатчика, ширкатчика? Это, кстати, российского служащего, из-за того, что он мусульманин, он не муртад. Если чеченец служит российской какой-то структуре, то он уже муртад, и ему надо отрубить голову.
позиция Тумсо Абдурахманова. Точнее, извиняюсь, Абу Саддама Шишани. Не позиция, а шизофрения. Абу Саддама Шишани, скажите. Да. Очень интересная шизофрения. Интересная птица этот верблюд. زي زاد قلت Хэш Ватсон. Наверное, если ты звук не включил. Включал. Ни кадыровцам, ни чеченцам, воюющим на стороне России и Украины. У Карпенко претензии ко всем чеченцам. Вот, например, он задает вопрос этому кадыровцу. Вы что, вы такие особенные? Почему вы можете подкатывать к русским девушкам, а русские не могут подкатывать к вашим девушкам? Это я затрагиваю тему о высоком, тему, которая называется... Карпенко задает вопросы, которые интересны ему. Самому, который интересно, он делает свою работу, и кому интересно, смотрит его работу. Он искренне, с интересом спрашивает, пытается понять врага и так далее. И чтобы другие тоже его понимали. Естественно, ему будет интересно, когда ему кидают ролики наши, типа националисты-бусурмане. Я не знаю, как это связано, потому что в исламе сказано сделать, если женщины, закройте уши. В исламе сказано, если ты о национальности своей говоришь, гордишься, предков своих помнишь, чтобы ты сделал минет своему отцу, и чтобы это не передавали другими словами. То есть прямо, дословно, пророк Мухаммад сказал, тот, кто гордится своими предками, пусть ухватит отца за член коренными зубами. И не передавайте мои слова иначе из-за стеснения. Но эти люди кидают ему это, потому что у них это в группе. Джудзуки, это тоже знает, короче. И вот в этом роликах, которые они скидывают, там, ты подошел к украинке, типа, мы ярые националисты, у меня, кстати, на канале есть эфир с ними, это ярые националисты и мусульмане. Опять же, ярые националисты, все националисты, которые считают себя мусульманами, то, скорее всего, вам нравится ваш отец и нездоровое влечение у вас к своему отцу. Я не знаю, как это понять, в одной голове это все уложить. Так вот, ему эти ролики, естественно, кинули, где там подошел к чеченке, там армянина избивают, там этого избивают и так далее, там. Подошел к чеченке, там, сговорил с чеченкой. И там действительно полные быдло, какие-то чурки там возомнили себя какой-то полицией нравов и толпой, короче, унижают людей другой национальности из-за того, что они дружили с чеченками, которая согласно, обоюдно с ними гуляла. И это эти дебилы, бараны, тупорылые, деграданты, которые вообще в соседнем селе, что происходит, не знают, считают это национализмом, притом они имеют имя Магомед, имя отца Абу Вагавет. Сами они говорят полностью, молятся на арабском, читают на арабском свою книгу священную, и имеют в языке, в речи арабизмы, арабский жаргон, так назовем его, и полностью арабизируется постепенно, подражая арабу 7 века, вождю некой банды, появившейся в 7 веке на Аравийском полуострове, нападающих на караваны. То есть, естественно, людям будет не очень лично. Я опять же второй раз благодарю Карпенко, что он именно бьет по этому месту. Это как раз моя тема. Через это можно пробить что-то. И именно по этой точке и надо бить Карпенко. Снова и снова, снова и снова. Вообще с русскими не разговаривай. Я тебя умоляю, Карпенко, сажай туда только чеченцев и говори с чеченцами, чтобы наши чеченцы и мой народ образумился, образовался, чуть-чуть в развитии сдвиг у них произошел. Я тебя умоляю.
бей именно по этой точке. Задавай самые острые вопросы. И только чеченцам, забудь этих всех русских. Давай ты станешь, скажем так, философом или лектором, учителем для чеченской нации. Я тебя благодарю. Не, умолять не надо, Да, зачем умолять. Он вопросы такие задает, я думаю, это не чеченцам надо, ни Карпенко, ни русским задавать эти вопросы. Почему вам с нашими можно было тогда с ихними, не только чеченцам можно. Можно с ними. Они сами себе должны это вопрос задавать. Почему Да, другим Тумсо с речь нашими ты можно? повторяешь. Тумсо, то, что говорил, повторять. Не, Тумсу я не слышал. Тумсу То речь же часто самое он свечет. сказал. Любой сегана хайкалдо шо салим ойлеш во сегана хади шунду вай зуд бешан сама гара вай комо ваш вай илк вай адат вай закон мадуи ицер ицахлар вай бяхт мабати хулхавиен ол негарна папу асна Не, инсан мекшу сацани бусал тагуй. не вай бусул Ночи доч хата адат. шупа хажа вай бусул доч кена цемек новайни вай бусул доч кена мацемек новайни Свободен, вай Собой, бусал бля, вкусно. тагуй, да, и чаоб ему, бусал динтияц, да. Вай христианство, ислам дини, христианство, оуштян, суфизм молчал, религия лелина. Вейн религию чдас, ажан вейн религию чдас, вейн религия ли дюн, вейн рилк долш, рилк хамду, вейн. Ага, вай рилк аддит, ногче рилк аддит аш. Вы мусульмане. По чеченским адатам не выдают за других замуж, чтобы сохранить. Но если из другой нации человек заходит в чеченскую нацию, то за него по чеченским нашим адатам мы выдаем замуж. А у вас, бусурман, какие вообще обсуждения у Тумсо, у тебя, у вас вообще какие претензии? Вы бусурмане. У вас нету национальности. Вы Магомеды без рода, не помнящие родства. Вы вообще зачем свои пасти открываете в сторону Карпенко и в сторону этих разговоров? Вы вообще должны молчать, у вас нету национальности. У всех мусульман нету национальности. Если вы говорите, что есть, идите и схватите за член своего отца коренными зубами. И не передавайте эти слова пророка Мухаммеда другими словами из-за стеснения. Все. Мы тут будем, я тут буду претензии предъявлять Карпенко, если надо. Мы тут будем говорить за чеченцев. Потому что мы не бусурмане, мы чеченцы. Не вам, бусурманам, которые за русских выдают сколько лет уже, за арабов выдают. Мусульманин можно. И где вы были? Я 3 года тут сижу и говорю об этом. Где вы были до сих пор? Где ваш национализм был до сих пор? Где Тумсо был? Тумсо-то понятно из-за хайпа, точнее, извиняюсь, прошу прощения, у Рамзана Кадырова, всего чеченского народа, прошу прощения, я ошибся. У Абу Саддама Аш-Шишани. Это чисто хайп, понятное дело. Мы миллион Какой нахрен ты миллион сохраняешь? У меня уже был полностью с этими хадисами, аятами, полный разбор на эту тему на моем канале. Вот мой канал YouTube, антитеррор. Вот. Вот. Чеченки не для вас, Карпенко, они только для арабов. И все материалы за 3 года, что я скопил, все эти женщины, все эти видео, которые выходят за арабов, за русских и так далее, это просто, это тенденция, которая набирает обороты. И только эта группа противостоит этому 3 года. Где вы были все? Никакие вы не националисты, никаких адатов вы не придерживаетесь. Во-первых, это не адат, адат арабское слово. Это эдал. Мы, чеченцы, говорим эдал, и у нас эдал. Адат у вас, у бусурман. Адат и сунна Мухаммеда. Адат арабов. Вы даже само слово, которое вы
типа националистами бья себя в грудь говорите, адат, ночи адат. Вы его даже арабское говорите. Представьте смехотворность всей ситуации. Так люди не глупые. Мы смешим людей. Нас на концерт, на клоунов как смотрят. И правильно делают, если мы клоуны. Что мы возмущаемся? Клоун, ты только за всех не говори. Ты молодец, ты что признался, что ты клоун. Ты за всех. Ты не клоун. Ты не клоун. Домовый освободи. Ты не клоун. Клоун, хою. Воже ногти вас. Хою клоун. Он тягает нахуй. Он тягает нахуй. Вы что клоун? Он хою карбон. Мы все клоуны. Он тягает нахуй. Ты и все, кто тебя поддерживает. Давай, короче, швакцы. Хундю хайбахан дочь просто порожняк нахтя шо. Валай. Чистое хаты того. Он давно ждал этого момента, чтобы... Да, чтобы оскорбить выиграть. Минутя, он тягает пармат. Да, Тягают, что на то мы и чеченцы, что не хотим ни за кем этим идти, ни за камнем, ни за арабами. Да, у нас не было царей, у нас не было никаких حاجة домовые, нормально, канал дешевно, حاجة мило, эфир виски ешь. Мы чеченцы, и у нас в нашем идоле не присутствует царь. У вас царь, у вас халиф, и вы бусурмане. Какое нахрен вы отношение маги, не помнящие родства, имеете к нам чеченцам и к нашим чеченкам? Кто вы такие нахрен, которые к своим сестрам и дочерям в дом заносите бусурманскую религию и обучаете и растите их, чтобы они, когда вырастут, вышли за такого же бусурманина, русской национальности бывшего или еще какого-то араба, и тем самым растворяете наш народ? Какое нахрен, чем губительное, положительное отношение вы имеете к нашему народу? Вы тот же самый Карпенко. Точнее, Карпенко, что вы предъявляете, вы делаете сами. А Карпенко вообще мимо ваши все его претензии улетают. Вы вообще не в точку, не даже в десятку. Вот, смотрите этот эфир. Он, правда, 6 часов, я там сделал тайм-код. И показывая это видео Тунсо, приводя все эти национализм, отношения ислама к национализму, всех этих чеченок, в кавычках, бывших, которые приобщились к другой культуре и вышли замуж за арабов. Они свободные женщины. И наш идол дает свободу как женщине, так и мужчине. Если женщина воспитывалась в семье, где не прививался национализм, где не культивировалась чеченская культура и любовь к ней, и она вышла замуж за другого, мы их как чеченцы, рожденные свободными, мы даем ей свободу. Она имеет право идти куда хочет. Это ее свобода. Раз она хочет уйти, она имеет право полное уйти. Это у вас, у бусурман, у дикарей закон чести, закон хренести, тупое вы быдло. Не у чеченцев. Дебилы. Вы даже не знаете, что значит чеченец и мусульманин. Вы даже свою религию не знаете. Это полный позор. На весь мир позоритесь. И при этом, при всем позоре у вас понты до небес. Быдло тупое. Ахмед сила, чемпион, Россия наш. Короче. Называются избранные. Почему им, русских, можно любыми способами, а другим чеченок нельзя? Я к чему это говорю? Потому что, получается, видите, есть избранность.
нам можно все, потому что мы чеченцы, но с нашими встречаться нельзя. Задает этот вопрос Карпенко из-за того конфликта, произошедшего в Анапе, когда там чеченцев, родственников Аптира Лаудинова покатили к двум русским девушкам, те их послали, завязался конфликт, кого-то побили и их задержали. Аптира Лаудинов прячется за своих родственников. И Карпенко говорит, вот если к чеченкам русские подкатили познакомиться, то это ведь вызвало бы конфликт. Почему вы можете, а к вам не могут? Вы что такие особенные, он спрашивает. И вот эта претензия, она ведь не к кадыровцам, потому что... И этот черт тоже, вот этот, который говорит там, вот это Абу Саддам Шишани, проститутка, извиняюсь за выражение. То же самое специально провоцирует. Типа мы особенные, мы миллион, еще за миллионом прикрывается ничтожество. Племянник ФСБшницы и брат ФСБшника. Чурка. Чтобы на чеченцев наговаривали и вражда была между чеченцами и украинцами. Специально провоцируют. Понимая, что какое мы быдло. Чтобы мы такие, которые сегодня тут высказывали, некие люди, выбрасываясь, да, кидаясь с выкриками и так далее, с претензиями. Чтобы вот так мы эмоционально реагировали, а не умственно, понимая, что у нас ума нет. Как он и говорил в своем ролике. Вот так вот отдыхают нормальные ребята, а вы сидите там лошар. Это не кадыровская особенность, это ведь общечеченская особенность, как выразился сам Карпенко. Да, вот такие мы особенные. Мы Общечеченская, не общебусурманская. таким образом воспитываем своих детей, своих дочерей, что для чеченки неприемлемо, чтобы к ней подкатывал русский, украинец, там, испанец. Неприемлемо. Не выйдет замуж чеченка за русского, украинца там, или испанца. И если тебе, Карпенко, не нравится эта особенность чеченцев, Не выйдет, говорит, сидит и дебила ты, кусок. Ты же только что говорил, что типа он разговаривает с необразованными. Со мной поговори, я образован. Дебила ты, кусок. За русские не выходят чеченки. Ты в каком мире живешь? Ты вообще интернет заходишь вот иногда? Что значит не выходит? Давай я тебе покажу. Выходит или не выходит? Давай я начну прямо с русского, которого ты назвал. Не выходит за русский. Вот даже есть целый блог. Кто хочет в ТикТоке посмотреть. Вот целый блог. Вот русский и чеченка. И тут не беспокойтесь, он принял ислам еще до встречи с ней. Типа он не из-за женщины принял ислам, а вообще достойный, крутой, очень хороший мусульманин. Я вот так начну. Вот. Вот. Нарисуем, я вам напишу I love you 20 наряд. Вот. Вот. Араб, чеченка, русский, чеченка, турок, чеченка, араб, чеченка, русский, чеченка. И я так могу продолжать несколько часов. А ты сидишь там, говоришь, наши не выходят, не выйдут за русского. Что ты там хочешь сказать? Абу Саддам Шишани, бусурманин. Что ты там хочешь сказать? Ты же образованный. Где твое образование? Это что за образование вообще? Северокорейское? Или африканское, не знаю, какое-то. Глуши племени тебя обучили. Мумба-юмба. что мы можем жениться на
русская работа. Саддаме, Эрдогане, у них что-то общее есть по-любому. Что? Абу Саддаме Ахариарас, в том, что у него и у Эрдогана что-то общее есть. Вполне возможно. То это ведь мы в этом виноваты. Кто в этом виноват? Ну, вы понимаете, что нужно быть? Я думаю, прекрасно понимаете. Ну, приблизительно, да. Ну, как приблизительно? Нормально ты понимаешь. Кто виноват в том, что к твоей дочке подкатывать нельзя, а тебе ко всем остальным можно? Наши. Я задаю вопрос. Абсолютно справедливый вопрос. Если к твоей женщине нельзя подходить, ты ничтожество не должен подходить к чужой национальности женщинам. Но такого тебе человек не позволит, потому что человечество, оно как бы... У них почти что одни гены, одни инстинкты и одна и та же эволюция, которая, кстати, запрещена сейчас в России. И те же самые инстинкты не позволят, типа... Это вызовет сразу состязательный интерес. Типа, это что? Типа, у меня украинка сестра, к ней можно подходить к чеченцу, а мне нельзя, что ли, подходить к сестре чеченца? И это уже как бы, там уже будут вступать животные инстинкты. То есть тебе так никто не позволит. Такими законами в мире существовать ты не сможешь. Как бы ты ни оправдывался, не пытался там что-либо говорить. Если ты чеченец, и ты считаешь, что к твоей сестре или кому-то нельзя подходить, и ты националист, ты точно так же, на тебе священный долг, чтобы к своему национальному и к своей культуре не вызывать ненависть, то же самое сам мужчина не подходить к женщинам чужой национальности. Это священный долг твой. Но бусурманская вот эта нечисть, специально так скажу, которые там типа националисты, а сами шляются по всем клубам, бухают, там, Ахмад Сила, вся эта быдло, ну так не позволят. Так каждый захочет там дать пинка тебе. Каждый пройдется по твоей заднице. Вот чем вы занимаетесь. Вы помогаете этому животному миру, в котором мы живем, в том числе и мы, как животные в нем, уничтожить чеченскую национальную культуру. Вы вызываете огонь. Вы являетесь врагами чеченской национальности и врагами предков чеченцев и чеченской культуры. Все вы, кто занимается этим. Была бы моя возможность, я бы под суд вас поставил бы, который всем этим там Чеченко встречался с Чеченкой, там нападают вся эта быдло масса толпой, унижают там людей и снимают это, дебилы вы, на камеру. Идиоты вы. Кто виноват? Не могу ответить. Этот вообще, короче, не Ну в как курсе. вы этот, ну, не знаю, короче, у нас не каждый так уходит, вот поэтому у нас так принято, ну не принято так, каждый выходилось, вот поэтому я из-за этого сказал, но так, ну не знаю, почему у нас такая традиция или что-то. Вот. Почему тебе можно подкатывать свои яйца к любому, и тебе, женскому полу, а любым другим нельзя подкатывать к вашим? Я уже так говорю. Я не хочу там оскорбить кого-то там, обидеть, но просто мне же интересно. Да, хотел поблагодарить тебя. Кто виноват в этом? Не знаю, правительство. Какое? Даже при этой ситуации он сохраняет уважение. Но я думаю, это на пока что. Если вот этот дебилизм продолжится,
бусурманский, то он уже не будет обращать внимание на парочку нормальных чеченцев, оставшихся, которые вот-вот исчезнут, и будет какая-то быдло-масса, включенная в Дагестанскую республику, где существует много народов, и будет еще один какой-то народ в составе Дагестана, который постепенно забудет все и превратится в магов, не помнящих родства. За 30 лет такой результат знакомства с настоящим исламом. Что будет через еще 30 лет, я боюсь представить даже. Не знаю, ну... Наши. Почему ты воспитываешь свою дочь в ограничениях, что тебе нельзя с инаковерными, а при этом тебе можно? Ты, получается, невоспитанный? Нет. Понимаешь, про что я говорю? Если вы начнете воспитывать своих дочерей, своих сыновей таким образом, что они не смогут выходить замуж ни за кого, кроме представителей своего народа, русские за русских, например, украинки за украинцев, то этот вопрос решится. Все, никакие чеченцы и никто другой. Сейчас. Честно сказать, когда я видел вот все эти ролики, мне было очень обидно. Очень стыдно, очень обидно, очень неловко, не по себе. Я никогда не думал, что такое увижу. Когда я видел и вижу ролики, видео, которые снимают чурки, скажем так, разговаривающие на чеченском языке в Украине, бухают в обнимку с украинками, там, ну, куда они зашли, там захватили, да, и там снимают ролики, там, чеченцы, типа, кадыровцы. Ну, вот это, вот, чурки, скажем так, чтобы никого не обидеть, ни Кадырова, ни чеченцев, ни нас, никого. Вот их огромное количество видео можете посмотреть, как, ну, зашли куда-то и там с украинками гуляют, там, пиво пьют, там, снимают их, прикалываются, обнимают, там, шутят с ними, короче. Ну, сами понимаете, в нашем обществе, кто так делает, это настолько чурка быдло будет. И как он себя там ведет, вы, наверное, уже представляете. Абсолютно вот эти ролики, в которых мы видим, вот эти все чурки, вот точно те же самые чурки. И мне было лично обидно, как с моими сестрами это. И я удивляюсь, почему он себя так сдерживает. Если бы я был бы на его месте и увидел бы, как с украинками сидят вот эти вот, ну, я так не сдерживался бы, честно скажу. И поэтому благодарен за здравый ум его. Что эмоциям он не дает затмить себе разум. Буквально 2 слова. Ага. Вот у меня такое ощущение складывается, что с больной головы на здоровую, как бы. Ты требуешь от людей, ну, каждый человек позволяет себе ровно столько, сколько ему позволяют позволять. А же, если бы, например, эти же украинцы, мужчины, женщины показывали бы сопротивление мужчинам, да? Они бы тоже не полезли бы на них. Не стали бы к ним придираться. Или Ну, какое они сопротивление будут делать там? Заходят кадыровцы, головорезы, вообще убийцы. Ничего они не знали, Мика. Ты сначала посмотри все эти видео, потом будешь это как-то объяснять.
Там никакого оправдания быть не может. Я не имею в знаю, виду, почему ты из я кожи имею в лезешь. виду, когда про Это все женщин. оправдания туда. Что ты хочешь сказать, что насильно там заставили снимать ролики, бухать и обнимать, шутить с украинками? Этих женщин же тоже никто насильно не заставляет. И не вижу я почему-то украинцев, которые бьют морду чеченцам, мужчинам за то, что они подошли к украинкам. Пару набили бы морду и не полезли бы они к ним. Вот что я хочу сказать. Нет, им морду люди не забивают. А требуется так, чтобы... Смотри, морду не забивают. Украинцы цивилизованные люди, они так вопрос не решают. Пытаются, по крайней мере, стать и цивилизовываются. У них другая ментальность. Опять же, не надо их с нами Им сравнивать. все равно, вот в чем фишка, им все равно, с кем их женщины. Это просто... Ну, понятно, я поэтому говорю, если им все равно, и я был бы на этом месте Карпенко, я не знаю, ему все равно, я не согласен категорически с этим. Просто у людей другая ментальность. Но это не значит, что им все равно. Всем. Если бы я на его месте был бы, я бы не сдерживался перед этими людьми. Потому что я видел от этих людей именно вот таких не умеющих, там, необразованных, как мы говорим, да, вот этих людей, как они себя ведут на этих роликах, и что они там несут, и что они там делают. И потом они видят, что к чеченкам кто-то подошел, а их бьют. Типа. И какое у него должно быть состояние в этом положении? Я просто в его положении. Потому что в моем положении он не является. И я не должен его ставить в мое положение, делать из него чеченца, и потом у него что-то там, претензии ему предъявлять. Он не чеченец, он украинец. Не надо пытаться... Перестаньте думать, что Карпенко является чеченцем. Я и не думаю, что он не является чеченцем. Здесь идет о каких-то, вот скажем Но так, ты без проблем отвечаешь за всех людей. ценностях украинцев и моральных ценностях чеченцев. Понимаешь ты? Моральные ценности чеченцев подходить к там украинкам, снимать их, на войне куда-то зашел, там целые головорезы идут, там эти захватывают, головы рубят, им говорят этим женщинам, ты у них какие-то, не знаю, высокоморальные противостояния требуешь. Мне вообще на этих украинках не говорю, я про этих чеченцев говорю. Их кто-то заставил с ними это делать, что ли? Какое оправдание ты можешь им найти? Ты им нашла оправдание, типа украинки сами хотели. Это что за оправдание? Вот именно, я это Ну оправдание... вот именно, чеченцы можно себя так с украинкой вести? Они себя ведут с украинцами. Ну хорошо, этот чеченец, который с ними сидит, ему можно это в нашем менталитете, да? Заходить так с украинками, да, и сидеть, снимать, бухать. Это наш менталитет, да, чеченский? У нас мужчины себе очень много позволяют, Хармат, и ты это знаешь. Если мужчины позволяют, это не значит, что это чеченский менталитет. Это значит, что этот мужчина животного уровня, всегда этого не было. Не надо это оправдывать нашими отцами Советского Союза, которые бухали, гуляли и избивали жен по всему Советскому Союзу гуляли. Не надо с чеченским менталитетом этих людей сравнивать. Это настолько чеченский менталитет упал тогда. В Казахстане были, все потеряли, вернулись, перешли на бусурманство. Это вообще никакого отношения к чеченскому менталитету не имеет. Из-за того, что наши там отцы, мужья там бухали и избивали нас, и мы это типа терпели, и это чеченский менталитет, и типа наше продолжение рода, наши дети тоже должны терпеть алкаша, гулящего мужчину из-за того, что он мужчина. Нет, это не чеченский менталитет. Это менталитет отошедших людей от чеченского менталитета. То, что эти люди делали, это ничем не оправдывается. Это абсолютно они себя как чеченцы не ведут, и ничего в них чеченского нету. Это полностью противоречие чеченскому.
Тут как бы Ну, я должно быть одно. сомневаюсь, Если что ты чеченец, ты должен быть... сказали бы, мы не хотим, их бы кто-то стал А там... какая разница? Они сказали, хотели. Большая И разница, пошел туда чеченец и сидит с ними, Секундочку, можно обнимается. сказать. Секунду, можно сказать. Если ко мне подошла украинка и говорит мне, давай поснимаем, побухаем, обнимашки сделаем, я что, пустое место, что ли? Ничтожество? Я о себе говорю, а не этих украинцах, которые не сопротивлялись. Смотрите, война идет, а они не сопротивлялись. Арман, даже А если вот, ты вот бы не именно я против, хочу сказать, что это, которые вот, да, там шляются, беют. Я считаю, что это вообще не украинки, потому что настоящие украинки, они бы не шли бы, да, с оккупантами там за ручку там или туда-сюда. Это, короче, какой-то манкурты. Смотри, это манкурты, да, это, это понятно. у каждой Это национальности есть манкурты. понятно. Это понятно. Но тут дело, знаешь, в чем? Вот когда, например, украинец смотрит это видео, да, там же написано украинка, там, с кадыровцами или еще что-то, но это же задевает. Ты, да, себя чуть-чуть утешишь, скажешь, да не, она не украинка, вот она там не убила себя, не противостояла там, как, не знаю, как кто-то там, самоубийство не сделала там и так далее. Ты можешь утешить. Но по миру все это, когда гуляет, все это смотрит, и отношение к твоему народу. Вот видишь, тут только что выразились люди, что у вас это нормально. То есть уже у людей к вашему народу будет такое отношение. Типа, давай. Вот я тебе даже сейчас покажу. Смотри. Палестинский нашид Путину слышал когда-нибудь? Треугольник. Да, я слушаю. Давай, смотри, тут будут субтитры, это палестинский нашид. Вот эти чуваки поют, чтоб перевод был понятен, я вот тут включу. Да, это видео смотрел, да, еще, наверное, Смотрел, пару лет да? назад. Смотрел, да? Ну, кому интересно. Ожесточи свое сердце, Путин. Атакуй их и увеличивай свои атаки. Это про украинцев. Выгони их в Палестину, то есть украинцев. И мы поженимся на украинках. То есть это почему они говорят? Потому что я знаю лично уже многих взрослых, которые, от украинских женщин, которые вышли замуж за палестинцев и выходят. Именно поэтому вот эти палестинцы абсолютно не уважают украинцев. То есть у них такое мышление, типа, вот видишь, это тупая украинка, корова, здоровая корова, кобыла пришла за меня замуж, вот тупая. И, соответственно, у него уже это мышление первобытное, типа, если бы у нее брат был бы мужчиной, отец был бы мужчиной, она такой тупой не была бы, и за меня не вышла бы, я же такое ничтожество. А, значит, ее брат точно такой. А, значит, у них народ такой ничтожество. Понимаешь? Вот такое мышление у этих людей. Обычные аборигены, или как там племя. Да, совершенно верно. Тупое. Да. Видишь, вы морду не набиваете. Вам надо пойти и избивать толпой. И тогда вас будут уважать в наших джунглях. Арман, многие, вот, кто про украинцев говорят, вот плохое, они вот из своего круга общения, они общаются с такими алкашами, бомжами, ну, может, проститут, вот со своего круга общения делают вывод на весь народ и потом накидывают на это на всех. Просто свой круг общения переводят на весь народ. Некоторые, да, вполне возможно. Да, вот так и продолжается весь этот нашид, короче. Кому интересно, в Телеграме у нас он есть. А кому надо, тоже скину. Можно пару слов этому? Да, можно. Я вижу, ты из Украины, да? Украинец.
Я вот в Киеве жил, ты знаешь, там базар такой большой оптовый, Подоле, на Татарке, знаешь такое место? Вот там все эти палестинцы, вот эти оттуда торгаши пристают. Не, может, где-то проходил там рядом, ну, не замечал такого. Ну, до войны там, сейчас не знаю как, было это дело. И приставали, и там, ну, беспредельничали. И были ребята местные, украинцы. Им это уже насточертело, как говорится. Они собирались по несколько человек и ставили их на место, да, пытались. Ну, сперва культурно объясняли. И они там толпой налетали, там мы тут говорит, туда-сюда, там у нас прописка, или у нас такие права. И вот эта полиция, там, ну, кто эти рынки контролирует, крышует, они их по ходу защищали. Потом эти ребята понимали, что такой вариант не пройдет, и начали их там на стороне удергивать и по башке давать. И по морде давать, да, и вот чуть-чуть поправили, на свое место поставили. Вот такой формат, вот примерно я тебе хочу сказать. Ну, правильно, я считаю, это очень правильно. Правильно, я тоже считаю это правильно. Все это считаем правильно. Нужно ставить на место, ну, если оно не понимает словесно, да, там, если уже до такого уже доходит, что, не знаю, даже полиция там не помогает, ну, нужно как-то, да, Если это делать. вот эти головорезы, как говорит Парма, там, на 2014 году на этих территориях заходили там эти дома. Сколько было этих видеороликов, Да, помнишь, там, видеороликов. украинки, давайте там, приезжайте Здесь туда-сюда. с детьми они еще, без мужей, там, с Да. детьми, они их там уже живут у них так, мужья, но это же не значит, что все украинки все этого себе позволят. Вот. Пойди дальше, тут вглубь Украины я жил, в Киеве, в Николаеве, в Одессе. Я хорошо знаю украинский народ. Там, да, есть симпатичные, очень красивые девушки, но у вас своя культура, свой менталитет, у нас, кавказцы, свой менталитет. Но это не значит, что я подойду к любой девушке, что она, если она в мини-юбке, она мне все позволит. Нет, это не так. Ну, не кто-то думает, что это так. Просто беда в том, что кто-то думает, что Правильно, это везде вот так. слушай, вот правильно ты рассуждаешь, у нас не такой менталитет, как там, на России. Вот если там какая-то движуха, да, если кто-то оскорбит, допустим, там украинца или еще кто-то, там соберутся, да, там украинцы, свой коллектив, как говорится, да, своя движуха. Он придет и разберется, он, сделать, как набьет ему, как бы, морду за то или оскорбление его семьи, допустим. То есть у нас есть такое, что вот если оскорбили его, там, вы, короче, я думаю, поняли, о чем я. То же самое, как у вас, да, там, то же самое, как у вас, там, у национальных традициях, но у нас то же самое есть такое. Да, конечно, в Украине много разных людей. Есть националисты, есть, короче. У нас нет, у нас такого не консервативные позволено. люди. У нас такого, послушайте, у нас такого не дозволено и не позволено, как, знаете, там на России, в Москве ходит там, мы с Кавказа или еще откуда там, мы с Европы или еще там откуда, с Китая или еще, ходит там пальцы веером. У нас такого не позволено. Если он приехал откуда-то с Кавказа или что, ведет себя нормально, все тихо, спокойно, к нему никаких претензий. Если он начинает что-то себя ставить там туда-сюда, его сразу на место быстро поставят. Правильно, правильно. Так и должно быть. Вся проблема из-за того, что таких людей не ставят на свое место. Потом весь народ не виноватый, и с ними уже оскорбление уже уходит, и уже полный
ненависть целой Обобщают национальности. потом, обобщают. Да, да. Если сразу осадили первого, другим это понятно, что не пройдет. Все, вопрос решен. И все дружно, довольны, дружат, никакой претензии к народу. Вот тоже эта проблема и случилась именно в России с нами. Вот Ахмад Зиля, Аллаху Акбар, мы чеченцы. Какой ты нахрен чеченец? Позволили это уже, чтобы надоело это людям, понимаешь, везде показывая полную ненависть, как к некой нечистоте. Воспитали в этих людях всех. День и ночь показывая одно и то же, позволяя все, дозволяя все. А у нас-то рычаги уже отняты, оккупированы. Мы так никак не можем воспитывать свою нацию, национальность. Ее воспитывает Россия. А кто пытается ее воспитать, тому сразу Россия, мы ее отец, воспитатель. Ты кто такой вообще? Террорист. Или еще кто-то там. В тюрьму его, убить его. Если повезет, в тюрьму. Поэтому это правильно. Подкатывать ни к украинке, ни к русской. То, что чеченцы или представители других народов могут это делать, и подобные браки практикуются у вас, это ведь результат вашего воспитания. Вы это приемлете, поэтому у вас это происходит. И теперь вы, когда кто-то другой, когда другие народы подобные не приемлят и воспитывают своих сыновей и дочерей подобающим образом, ты испытываешь... Ну где ты его воспитываешь? Вот украинцы не воспитывают, чтобы не выходили за другой нацией замуж, не заостряют на это внимание, да? Им не интересно это. Своя жизнь, чтобы была счастлива дочка там и так далее. Их 40 миллионов. У них нация не под угрозой, да, как ты говоришь. А у тебя нация под угрозой. Но ты же выдаешь их. Я же только что показал. Тонны, мегатонны, терабайты, гигабайты материала тебе могу показать, как чеченки выходят за других. Из-за того, что они мусульмане, типа. Можно. Какое-то чувство зависти, неприязни, и хочешь, чтобы вы тоже уподобили... Какой зависти, если ты выдаешь? Если бы ты не выдавал бы, то можно было бы сказать, что у него какая-то зависть. Но ты-то выдаешь. За пакистанца, за араба, за афганца, за русского. У тебя брат русский, Шмаков. Ты ему салам передаешь, ФСБшник, в своих эфирах. Тебе. Но нет, если тебе это неприятно, ты не хочешь, допустим, чтобы конкретно чеченец мог жениться, посвататься к украинке. Никаких проблем. Чеченец не сможет это сделать, если вы... На голос. Воспитаете своих дочерей, свой народ в таком русле. Если у вас это будет так принято, так жестко поставлено, как у нас, то все, у вас не будет этих прецедентов. Если ты скажешь, что нет, все нормально, я не сторонник того, чтобы там, украинки выходили замуж для украинцев, просто я хочу, чтобы и у вас это было. Да, то ты, черт побери, такой, чтобы нас учить, как у нас должно быть. Нас учить это кого? Бусурман? Нас, о ком ты там говоришь? О чеченцах, о нас? Так ты нам отношения не имеешь. Ты в зеркало видел себя? Мы хотим, чтобы у нас было вот так. Мы гордимся тем, что у нас именно вот так. Мы гордимся. Какой нахрен ты гордишься? Чем ты гордишься? Тем, что у тебя у самого имя Тумсо, тебе родители дали, ты себе имя Абу Саддам, Саддама Хусейна, мирового террориста. Специально, целенаправленно взял себе это имя. Где его видео, где он говорит, нас нету, только мы по Масабу Хамбала, мы только, когда он к Мансуру обращался, никакой ночи нас нету, мы братья, мы это, а остальное все
Чушь, да. شو تخوخ داتشون تخو شوخ داتشون تخو تسن دوشون شوخ بوسو بدين دوشون شوخ تسن نوخ قام دوشون شوخ تسن Şu хуачун, şu свядачун, şu şeydin duşun, sasaydin duşun. Ага, полный, да? Типа, переводчик язык. Ой, Allah язык, корреляцию. Не приемлет выходить замуж за русских или за представителей там, иных народов. Мы этим гордимся. Да какого хрена, чем ты гордишься? У тебя, Господи Боже. Вы гордитесь этим? Но, к сожалению, у нас тут... Я лично гордился бы этим, если бы это было так. Это не то, что не так, а наоборот набирает тенденции растворения нации. Выход замуж за иностранца. Он просто семимильными шагами набирает тенденцию. Какого хрена ты вообще к Карпенко и к украинцам обращаешься? Если тебе так был бы интересен и ты болел бы за чеченский народ, ты должен был бы говорить об этих проблемах и работать со своим народом. Но ты, шняга тупая, сидя вон где-то в Европе, с Абу Садамом, Шишани именем, хочешь гордиться еще, говорить где-то там, понимаешь, делая свои дела, типа я чеченец. Потому что если ты бусурманин, то у тебя уже дела не идут. Потому что к тебе нету никакого уважения. Ты террорист, все. Если ты не чеченец и мусульманин, ты террорист для нормальных людей. Военнопленные. Что такое нацизм? Что такое арийская раса? Вам известно? Не знаю. Это когда меряли черепушку твою. Подходит она под стандарты арийца, исконного немца? Не понимаю даже. Ну вот в этом и проблема. О чем с ними говорить? Это первый признак нацизма. Со мной свяжись, если интересно, поговорим. В принципе. Когда ты... ну смотри, а кто тебе давал право? Ну я понимаю, это твоя дочь, да? И ты ее воспитываешь. Кто тебе дает право ее ограничивать в выборе? Ну, воспитывать это даже любой человек. Да. Никто не дает, абсолютно. Если дочка хочет уходить куда-то замуж, она имеет на это полное право. Ты уже проиграл. Ты ее не воспитал. И какими-то угрозами, еще какой-то дичью, это уже не решится. Надо принять реальность. Даже свою дочь или сын воспитывать, даже можно и поверить тоже. Ну, допустим, если ему говорить, что это нельзя, то вот так можно воспитать. А вот представь, твоя дочь полюбила русского. Не знаю тогда. Ну как ты не знаешь? Ну, я объяснил бы ей, вот так. Как бы ты ей объяснил? Что бы ты ей говорил? Ну, у нас там не принято так, это не принято, у нас... Ну, за русского выходить, это вообще полная лажа. Чеченка вышла за русского, это вообще, это даже, будучи, не знаю, украинцем, даже для украинца, если украинка выйдет сегодня замуж за русского, это вообще для любых народов это будет полная лажа. Но самая ирония в этом том, что сегодня и всегда выходят за русских. Так выходят они, чеченки, за русских. Из-за того, что они типа мусульмане.
вообще, это война, они наши враги. Понятно, враг, союзник – это временное явление. И для этого это можно урегулировать, как-то решить, если обе стороны хотят это. Но на данный момент мы враги с русскими. Они нас убивали, выселяли и так далее и тому подобное. И сегодня держат нас в заложниках. И полностью извращают наш народ. Выходить за русского, то есть твой вопрос, Карпенко, на данный момент, он настолько некорректен, потому что ты говоришь, если выйдет, уже выходят. И если даже украинка сегодня выйдет за русского, у тебя, как у украинца, должны быть к ней претензии и к ее выбору. Как минимум ты скажешь, что она манкуртка, не украинка. Ну, если ты патриот и националист. А чеченцам с русскими это вообще, это уже у вас только что, раньше вы все думали, мы думали, вы братья, один народ, и вы тоже так думали. Женились, и все было у вас нормально. Так в это время нас убивают русские. И до сих пор. У нас за русского можно выйти. Но я понимаю, ты, например, что в голову пришло. Например, русского я вспомнил, сказал. Ну, как часто раз не выходит так замуж, вот так объяснил бы. Или как на воспитании шло бы, я постоянно... Но я тебя сразу огорчу, если ты так объяснишь, это ни хрена не будет ей понятно. Абсолютно. И ни хрена ты ей не объяснишь. Потому что у тебя в голове у самого нету, чтобы передать ей. Это конец нации. Все. Заследил бы за нее, что она делает, с кем она там вот так, или там жене сказал бы, что она делает, или с кем там, или то вот так. Ты? Ну, сказал, религия ислам не позволяет на эту сторону. Может быть, если он мусульманин. Не мусульманин, православный. Не знаю, она, наверное, сама поняла. Если... Ты? Даже не знаю, если... Этот вообще, короче, мать чеченка, отец русский. И не мусульманин. Это вообще интересный вопрос к нему. Твоя дочка говорит, я хочу жениться на русском. А он православный. Не знаю тоже. Не кажется, вам чуть-чуть неправильно это? Я не хочу лезть там в какой-то... Так он сам русский, что он скажет? Нормально скажет. Просто перед, типа, аудиторией, типа, не знает, как, что сказать правильно будет. Конечно, он согласится. Он, скажем так, Магомед, не помнящий родства, так еще из интерната без родителей. То есть он вообще за мистицизм, за смещение, за компот. То есть он вообще космополит. У него вообще нету корней. У него мать вышла за русского. Притом не мусульманина еще. Огород, но сегодня вот буквально вот такая вот история, короче, мне тут скинули видосик. Смотрим внимательно, быстро и качественно. Короткий видосик. Неважно, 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 неважно. Они где-то там... Ну, в каком-то торговом центре. Сидит, я так понимаю, две дагестанки днем. Просто в магазине. Подходит дагестанец и начинает им наваливать. Он прав?
Ну, я думаю, там угрожать он не должен был. Ну, он же все четко сказал. Ну да, это... Ты же слышал то же самое, что я. Да. Правом? Ну так, я думаю, нет. Там угрожать он не должен был. Не должен был угрожать. И, кстати, вот эти чеченцы, которые подходят, да, чеченки, которые там с кем-то с другой национальности гуляют, идет, да, куда-то. И, в общем, снимают ее, позорят ее и так далее. Эти люди типа подходят к ней, считая ее чеченкой и что она не имеет права. Так вот, если они ее считают чеченкой, они, во-первых, не будут ее снимать на камеру, во-вторых, оскорблять ее и унижать перед человеком, мужчиной другой национальности. Если он посчитал ее сестрой, действительно, он подойдет к ней и скажет: у тебя есть какие-то проблемы? Если что, если он с тобой там неправильно обойдется или если еще что-то, то знай, что у тебя есть поддержка и братья. И в этот момент она, скорее всего, полюбит чеченцев. Угрозами и терроризмом любовь уже не работает, братва. Все, уже нету никакого террора. Конец террору. Это не работает. То есть эти люди подходят к ней, то есть наше мышление, чтобы вы понимали. А вот чеченка идет, сразу он думает: а, у нее дома нету мужчины. Если бы мужчина был бы, значит, она не шла бы вот так. И, короче, ее можно оскорбить. Мы сейчас пойдем. Атхет, Мададыдыч. Пойдем и оскорбим ее. Все. Это полное тупое быдло, которое абсолютно не вдупляет, что оно делает. И это должно остановиться. Или кто-то должен остановить это. Потому что такое неуважение к чеченской женщине еще больше отдаляет чеченских женщин от чеченских или чеченоговорящих пока что бусурман. И будут уходить. Потому что они не хотят растить, воспитывать, обувать, стирать потенциального убийцы своего. Сейчас я вам покажу чеченца, которые подходят к русской. Показать? Внимательно прошу послушать. Смотрим внимательно. Ты можешь. Урони, попробуй. Отошел от меня. Отошел от меня. Отошел от меня. Отошел от меня. Отойди от меня. Круто. Я не хочу жить в этой стране. Шла какая-то... видео, гушатли, что Духани, чего? Дикранюта, хуй именно. Хэша яйца. Хэши. К ней подошел чеченец. Такой. Говорит: я тут чеченец, короче, ты весь мой. Я сейчас тебя уроню. Неправ, конечно. Как Это неправ? уже невоспитанность человека. Так у вас всегда такая тема, типа, получается. Если чуть-чуть не такой, значит это плохой. Не. Ну вы все такие. Ах, амби. Ну, лучше. Жимта полоска, югушка у меня. Инцаят. Не буду. Другие тоже не видят, да, экран?
Видно экран, но вот застыло вот это видео с Карпенко. Так что, как бы... Вот А сейчас застыло? Ты включил и опять остановил. Да, да. Поступил бы. Даже я не подходил бы. Если подходил бы, если они согласны, все, извините, я отошел. Ну, я хотел прокомментировать здесь. Согласны, все, извините, я отошел. Плохой. Не. Ну вы все такие. Я не хочу жить в этой стране. Шла какая-то тетя русская. К ней подошел чеченец. Такой. Говорит, я тут чеченец, короче, ты весь мой. Я сейчас тебя уроню. Не прав, конечно. Как не Это прав? уже невоспитанность человека. Так у вас всегда такая тема, типа, получается. Если чуть-чуть не такой, значит это плохой. Не. Ну вы все такие. Ну, это правильно. Если человек говорит, что вот так себя кто ведет плохой, то это же неправильно и хорошо. И следующее, вы все такие, это не совсем правильно. Это уже второй минус. Так что, как бы вот ты поступил бы? Даже я не подходил бы. Если подходил бы, если они согласны, все, извините, я отошел бы. Так понимаешь, концепция, ты же сам только что признал. Я Если вообще- она не согласна, то есть тебе, получается, можно, правильно? Вам подходить, знакомиться к киноверцам можно, а им нельзя. Ну, если она не согласится, сразу отошел и больше не разговаривать даже. Даже она русская или чеченка, вообще говорю я. Так Это только этих уже- видео сотни. Ну, я Видишь, ты знаю, знаешь. ну, я говорю вам, ну, это уже невоспитанность человека. Ну, вот, сам человек должен сначала там подумать, там, если, ладно, хорошо, он подходил, но он вежливо мог бы попросить там. Если не согласен, все, отошел и все. А этот лишний наговаривать, это лишний говорит, это уже человек показывает себя, какой он. Я думаю так, мое мнение так. Ну, такой человек, и я думаю, что не прав. С чего ты решил, что ты можешь нас лечить? Отвечая на твой вопрос, тот кадыровец не может тебе ответить. Ну, и в силу того, что находится в плену, и в силу того, что он тупой, в принципе. Я вообще сомневаюсь, что он, будучи даже не в плену, смог бы ответить на этот вопрос. Но я тебе... Тупой говорит, ну, необразованный хотя бы скажи. Почему ты их оскорбляешь? Взрослые люди, у них есть дети. Тупой на весь мир на русском языке сидишь и тупой, типа. Они тупые. Как легко, да, у него все, типа он националист. Ярый, за миллион. Так в этом миллионе почти... типа. Да, да. Ну, и в этом миллионе там соберется вот таких, не знаю, 1100, как минимум, необразованных. Но это я, конечно, загнул. Ну, как минимум 60-70% такие же необразованные. А у тебя, ты же говорил, миллион. Если эти необразованные люди тупые, то отними оттуда вот таких же 60%. Миллион будет за тобой. Прячешься за 400 тысяч образованных чеченцев. Как человек свободный, как представитель свободных чеченцев, я отвечу тебе на этот вопрос. Представитель свободных чеченцев Абу-Саддам Шишани. Ошалеть. Я просто, я просто в шокензе. Мой шок в шоке. Вопрос, вы что, такие особенные? Да, Карпенко, вот такие особенные. И вот теперь живи с этим пониманием. Живи с пониманием того, что мы особенные, и ты ничего с этим сделать не можешь. Вот конкретно... О, май. Что значит мы особенные, живи с этим? Ну, на кого ты играешь? Это в этом вопросе, Какой? Вот сидят эти особенные.
Б не могут они сказать. Подката к чеченкам мы особенные. А что касается твоего заявления, Карпенко, что перед тобой сидит не кадыровец, а чеченец, то оно настолько же глупое, как если бы я тебе сказал, что перед тобой сидит не чеченец, а кадыровец. Перед тобой, Карпенко, сидит чеченец, и он кадыровец, и он российский военнослужащий. И если кто-то тебе будет отрицать его национальную принадлежность, что он чеченец, это будет глупо. Но также глупо с твоей стороны отрицать, что он является кадыровцем. Это то же самое, что сказать, что он не является российским военнослужащим. А если он не российский военнослужащий, то что он делает в украинском плену? Ты понимаешь глупость того, что ты в этом интервью сказал? Если у тебя есть какие-то претензии к чеченцам, Карпенко, то на территории Украины находятся чеченцы, воюющие на стороне Украины. Ну, встреться с ними, озвучь свои претензии, задай им свои вопросы, интересующие тебя. Вместо того, чтобы вот таким белевым образом выражать свои претензии ко всем чеченцам в разговоре с кадыровцем. Всем мира и добра. Вся была принадлежит Аллаху, Господу. Авторитетный? Знаменитый, говорите? Ну, типа. Да, знаменитый. Так что вы особенные? В чем ваша... Знаменитый, потому что его популяризирует русня. Навальный. Вы представляете, Навальный в конкурсе блогеров и так далее представляет Саддама Шишани как чеченского оппозиционного блогера. Его приглашает дождь, день и ночь. Поэтому, да, он знаменитый. Потому что русня его раскручивает и раскручивает. Так И можно сейчас, я сделать с уверен, этого вывода, что он работает на ФСБ или структуру эту. не только до этого. У него тетя ФСБшница. У него, он прям в эфире сидит, говорит, его начальник, он сам работал в электросвязи. В прослушке он работал, когда шла война в Грозном. У него там начальник Игорь Шмаков, который до сих пор встречается Кадыровым на его всех этих собраниях и так далее. И Тумсо спрашивает о нем, и он ровно там, не знаю, 3 месяца, 4 месяца назад прямо в эфире говорит: это мой брат, он принял ислам, он будет недоволен, что мы о нем говорим. А Игорю Шмакову, если ты меня слышишь, салам тебе, брат. Особенность? Не знаю. Есть. В чем особенность? Нам не говорят. Что, так, как? Нам ничего не говорят. Есть некие люди, которые за ним, которые что-то там рассуждают, обсуждают и потом говорят вот этим нам, не знаю, кто там, а я ничего не знаю, нам говорят, короче, какие-то люди там, и мы просто делаем, короче. Так думать же надо, что тебе говорят, правильно это, неправильно, проверять это. 21 век. 21, мать его, век. Твои предки в 1 веке не были такими необразованными. В 1 веке твои предки были образованнее, чем ты сегодня. Ваша особенность заключается в том, что от вас отрекся ваш командир. Очень хорошая поправка. Вы особенный только в том, что ваш командир оставил вас и сбежал. Кадыровцы от вас отрекутся точно так же, как от них. Кадырову вы не нужны, потому что для чего ему нужны наши пленные? Санкции. Нет санкций. Ты уже сам это сказал. Ну, я надеюсь, он не оставит нас одним, он будет делать. Мы надеемся. До конца, Он наш парень, глава надеюсь. республики. Вот. И еще мы
там находимся на Российской Федерации. Если русских забирают на сторону надеемся, что он не оставит нас. Дальше не знаю, что будет, как будет. Надейся В любой момент можно случиться что-то хорошее. впереди. Священная война? Священная война, я не знаю. Священная война не так говорили. Я не знаю, что. Если с русскими, там, не знаю. Кто такой кафир? Кафир. Это ваххабиты, раньше так говорили. Ваххабит? Ваххабиты, да. И это. Кто такой кафир? У нас говорили ваххабит. Это ваххабит. Представь. И вот это само, комментирует, дальше кварт якшиница. Кто такой кефир яльчайна? Ваххабит был. Нету слов просто. Делаешь само, комментирует. Мухаммад ибн Абдул-Вахаб. Собади. Хуба ракас бы. Особенно Гольничкана, она не настолько же сам цехуш. Урус Мартан 150 километров был ухо, когда вешают. И пол реально, цехуш шутишь или прикидывается, может быть. Лучшая защита это мудрость, да? Легкая придурковатость делает человека неуязвимым. Что он дальше? Палки и боксы. Не думаю, что он до такого уровня образования дошел, что это будет использовать. Я вижу вполне искренние лица. Понимаю, в каком положении. На лицо посмотри. Это не потому, что они в плену, а вообще от всей этой ситуации. Что мы, где мы, вообще что это такое вокруг. Нам говорили, нам не говорили. Все полностью их мироощущение. Но это чуть умен в том, что не надо говорить лишнего. Это чуть, умен в каком смысле? Соображающий, скажем так, жизненно. Жизненная школа образования чуть-чуть действует. Хизар, Маршволова, Алла, говори. Маршал Хейт. И сын умниш Йохаргват. И в данный момент со своей позиции Дик правильно вышел швон. Он так в случае обмена. Да, он он ведет разговор, халат, тамбоч, дуй хамельдия шуэ. Ты нож егор спрос сахалит. Он Дик ответил. Да, вот именно просто твой камел до Хизар. Вообще камелца до. Он минимальное количество слов произнес за 2 часа. Вот в этом как бы умнее у Акула, потому что вообще не говорит. А этот говорит, но иногда какой-то там правильный ответ он дает. Юка, ты наш пиво бескостный будет. Злой, да. Там объясняли, как, там наши деды, там прадеды, вот так, дедушка мой объяснял мне, там, они типа как мусульмане себя считаем, и так, там некоторых они не верят, там, пророков этих, и делать наоборот что-то, вот так объясняли. Кафиры вот так. Тебе что объяснял? Кафиры, Дедушку твою изушаться. которые неверующие, вот так мне объясняли. Я думал, что я смогу как-то более
емко поговорить, но проблема заключается, а, они вообще не знают историю, б, они не понимают, о чем идет речь, ну, понимают, но не все. И С, короче, что стало понятно однозначно, это то, что они особенные со слов ихнего соплеменника чеченца. Правильно? Вам все можно подкатывать кому угодно, воспитывать кого угодно. Вам не кажется, что это похоже на рабовладельчество? Это ты за свою дочь решил, что ей делать в этой жизни. Ну, я вообще говорю про воспитание. Вообще о воспитании. Дальше как будет, я не знаю, но я вообще это как воспитал бы дочь. Вообще говорю я. Понятно. Ну, короче, напишите в комментариях, я не знаю, что из этого получилось. Отвечу на какие-нибудь вопросы. Давайте, навалите мне. Нет. Даже нет. Я сейчас понимаю... Какие вопросы? Им покурить надо. Дай им покурить еще раз, и может будут вопросы. На второй заход еще. Следующее. Могу рассказать, если интересно. Что вам нахуй нужны? Ни лапти, ни кадермен. Что вы какие-то особенные. Что это не священная война. Что Курскую область вы даже дупля не понимали, где это находится. Это вы сказали. Что это не ваша родина, не ваша отчизна. Вот это я понимаю. Еще я понимаю, что вам можно щемить русских, и вам за это ничего не будет. Как мужиков, так и телочек. Качать им. А если кто-то не согласен, то сразу в торец. Вот это я понимаю. Торец. Или я в чем-то не прав? Правильно. Нет, это так типа, ну, в чем я не прав? Мы же смотрели видео. Да, правда говоришь. Да, правильно. Говорите правду. Еще я понимаю, что вам можно все в Чечне. Вы все можете купить. С ними тяжело говорить о истории, потому что он себе диплом купил, у этого не было денег, у тебя не было. Ну, я думаю, он обращается через них этим, и Кадырову, потому что их не может вот так. Ну, они не в плену и не воюют, чтобы туда попасть. Чтобы их вот так посадить и с ними говорить. Типа через них, я думаю, он как бы общается. И, ну, у чеченцы абсолютно, ну, особенные, как и все народы особенные. Вообще, любую книгу, часто их не пишут, часто полностью русня там воспитанием занимается. Но в Советском Союзе, как бы, с поэтами и так далее было чуть на развале его уже. Было чуть-чуть с этим легко, и у нас было огромное количество, ну, на процентном соотношении очень много писателей, очень много поэтов в Советском Союзе. И их труды, и они занимались воспитанием и так далее. Сегодня этого вообще нет. Вообще фактически. Parma. Высказал Шварцвош, сегодня уже интервью там, пепор, ваши телефоны, нами телефон, ну, из молодец, первое интервью, жизни хажен, в канале, мы тягу через омбада, просто чтобы и был, и был, бы инстаграм, эфире, асагете, уже что машина, тем году, что просто его смешно, извил холоду, знаешь, как ты беандал, халда, это жизнь, ищтхауи, до эдж, просто это тишру, знаешь, он же, я аржу, я день там. И чеченцам, в общем, если любую книгу возьмете, есть хорошая книга, занесенная в ЮНЕСКО, всемирное наследие о чеченской культуре, автор Лечо Ильясов, а также любого поэта, рассказывающего про чеченское воспитание, даже российских писателей, поэтов, которые современные даже 2000-х годов,
про чеченскую культуру, отношения и так далее, там, в принципе, большой разницы тоже не будут, хотя они иногда что-то тоже добавляют не совсем верное. Но самих чеченских писателей, если вы посмотрите, то в любом месте, даже если вы забьете, у нас есть такое понятие, мы как бы обозначаем себя как нахчи на разных диалектах. Нохчи, нахчи. От слова нах – люди. Чи, как бы кровь. И есть от этого абстрактное понятие. Нохчалла, нахчалла, скажем так, на русском чеченскость. Это как религия, не знаю, и еще что-то. То, что делает нас чеченцами. Если в нас нету чеченскости, то есть нохчалла, то мы не считаемся чеченцами. Этот человек не считается чеченцем. И это наше нохчалла, его самое верховное, главенствующее понятие, это адмалла. Адмалла – это от слова адам, человек. Адмалла – человечность. А также, если вы почитаете про культуру, про отношение к природе язычников-чеченцев до 17, 18, 19 веков, о которых и царские поэты, и другие рассказывают, то у нас была культура, что даже если человек прятался за лошадью, ну, солдат русский, то чеченцы не стреляли, чтобы не убить лошадь. Когда в лес ходили, топор тряпкой закрывали, чтобы понимать, что эти деревья – живые существа. И вглубь лес уходили, пока не найдут нездоровое дерево. И вообще был запрет рубить здоровое дерево. То есть одухотворенность всего мира, языческое отношение – это есть основа нохчалла. Его адмалла, человечность. Поэтому мы как бы ко всем людям относимся как к божественным созданиям. Ко всем людям и ко всему живому. Это чеченская культура и чеченское мировоззрение и отношения. К нашим нельзя подходить. Подходить можно, но наши, если они наши, если они чеченки, то они вам не ответят. Вам можно подходить без проблем. Но чеченка с вами не заговорит и не познакомится с вами. Если она с вами познакомилась, то полный вперед. Она не чеченка. Точно так же к нашим мужчинам нельзя подходить к вашим. Они должны жениться, если они чеченцы, на чеченах. И воспитывать с обеих сторон, потому что у чеченцев замужество – это союз родов, скажем, семейств. Секунду, а как она может быть не чеченка, если ее род там чеченский, да, то есть поколение ее, как она может быть не чеченка? В ее крови, в ее все чеченское, как она не может быть? Объясню. Нету чеченской крови. Есть немец в 1944 году, когда нас выслали в Казахстан. Это последний случай. Когда немец познакомился, 14 лет было ему с чеченцами, приобщился к чеченцам и полюбил чеченскую культуру и решил стать чеченцем. Я, кстати, в прошлом этом своем эфире показывал эту статью. Могу сейчас. Вот статья «Чеченский след», сайт. Это не мой сайт, это российский там, живущий и флаг российский вот этот, да, чеченскому оккупированному данной Россией русскими. То есть это функционирующий на территории оккупированной Чеченской Республики сайт. Чеченский след. Как немец женился на чеченке и основал целый чеченский род.
То есть чеченец, и тут есть такой момент. И сейчас очень... У нас есть как бы кровная месть, да, типа человек за кровь отвечает, виновный, потому что у нас тюрем не было, была военная демократия и постоянная война. Чтобы сажать людей в тюрьмы, в горах мы не строили. Как бы. Мы не были такими свободными и развитыми, и не основывали империю. Поэтому как бы была кровная месть. И говорят, тут пишут в статье, говорят, как-то некие кровники не хотели мириться между собой. И тогда Магомед Хаджи, который его, вот этого немца, звали Вайсерт, так, Эйнгейм Вайсерт, немец вот этот. Он перенял, типа чеченское имя взял. Ну, сами понимаете, в Казахстане родители с голода умерли, половина наций. И те думают, что типа мы мусульмане, казахи, мусульмане, типа все у нас мирно, мы одни и так далее. И арабизация идет полным ходом. И в это думают, что Магомед Хаджи типа тоже, ну, чеченское имя, типа исламское имя обычно это происходит. Но это не совсем по-чеченски брать его, скажем так, приобщать его к чеченской нации. Это, да, микрофон, мило. Микрофон. В общем, это уже исламизированный, то есть чуть-чуть отход от, скажем так, от исходно чеченской, скажем так, гиюра или ритуала приобщения к чеченской, скажем так, общине. Так вот, он Магомед Хаджи взял в силу упадка образования, скажем так, национального и упадка нации, национального, культурного и так далее. Но оно сохранилось. Это вообще, слава Богу, что оттуда они вернулись, не забыв полностью, кто мы такие, не ассимилировавшись, не исламизировавшись, потеряв все чеченское. Говорят, когда некие кровники не хотели мириться между собой, и тогда Магомед Хаджи, вот этот немец, сказал им: тогда и мне, чир, то есть кровную месть объявляйте, ведь я всем родственник вам, я же сын всего чеченского народа. Взаимная вражда тут же прекратилась. Магомед Вайсерт. Так вот, чеченец это не кровь, чеченец это культура. Если ты не соответствуешь тому кодексу, который я тебе сейчас перечислял, чеченскость на русском, скажем так, да? Если ты не соответствуешь, у нас говорят, ты вообще чеченец, ты вообще что делаешь? Он должен соответствовать тем установкам, которые делают чеченца чеченцем. Вот есть некий идеальный чеченец, и для него все прописано. Если он ничему из этого не соответствует и полностью противоречит этому, выбрал другие ценности и приобщается к другим ценностям, она не остается чеченкой. Ее род, если она выходит за не чеченца, ее род должен выполнять некие, скажем так, традиции, обряды, свое отношение. Это, чтобы объяснить, это не настолько там преувеличенно понимать. Но на примере, как одна династия королевская, там, испанский король, женится, точнее не женится, а заключает договор с другой династией, взяв их кого-то в жены. То есть это королевство должны некие отношения соблюдать. То есть они подписывают некий договор. Эти должны что-то приходить к этим, выполнить свое что-то. Потом эти со своей семьей приходят к этим, к родственникам мужа, и выполняют. И до конца своих дней они должны отношения вот это поддерживать. И там есть целая структура отношений. Там много вещей, много традиций.
которых надо соблюдать. И дети точно таким же образом воспитываются. Там, например, родственники со стороны отца отвечают за вот это, вот это, вот это. Родственники со стороны матери отвечают за вот это, вот это и вот это. А если она вышла там замуж за украинца, у украинца уже своя культура, и украинец не будет выполнять с чеченским родом, например, или русский, который должны выполнять чеченцы. То есть это уже приобщение к другой культуре. А мы националисты. Нас мало, мы выживаем, и все у нас устроено при... Сам понимаешь, да, Кавказ стратегическая точка, и все империи почти что именно граничили в этой точке, соприкасались, и все войны, и все влияния, и все пропаганды делали за счет вот этих, скажем так, как это называется, территория между двумя враждующими странами, которые они буферную зону, скажем так, да? Где через вот этих кавказских народов все эти империи, Турецкая империя, Персидская империя, Российская империя, на протяжении тысяч лет каждый пытается там на свою сторону, через них, используя их, вот эти кавказские народы. И постоянно орды разные в эту сторону проходят, уничтожая все вокруг. Потом эти орды в эту сторону, там за Кавказ идут, уничтожая все вокруг и всех. О независимости там и речи не может быть. Кто вообще говорит независимость, там вообще полное уничтожение до конца. Не жалея ни женщин, детей, ни мужчин. Если ты не полный подконтрольный холоп. А не имея царя, имея свободное демократическое чеченское общество, это очень тяжело. Именно поэтому, чтобы решить эту проблему и приобщить нас, скажем так, к восточной культуре, где будет какой-то местный вассал, тиранушка, которым будет управлять император. Все это и делается. Ну, это чисто уже традиция сложенная у этих империй. Они еще, мы же понимаем, Турция в 21 век не перешла. Они детей в школах воспитывают, там карты показывают о каком-то вымышленном Туране, включая туда и чеченскую территорию. Весь Кавказ, Европу половину. Россия то же самое. Мальчик, у России нет границ. Видели, да, все это, как у школьника Путин спрашивает на сцене, где проходят российские границы. Тот начинает там берегом, пролив и так далее. Берет микрофон, Путин говорит: мальчик, у России нету границ. Это Украина уже в Европе. А мы пока что в окружении империй. То же самое Иран, Персия, шиизм, Азербайджан. Все это до сих пор у нас продолжается, и мы находимся в этой ситуации. И притом нам еще это под названием ислам всунули туда. То есть мы добровольно покорились сегодня и полностью арабизируемся, вообще превращаемся в какую-то серую массу, которая будет частью какой-то орды. Тупая серая быдло масса. Вот такой в реальности мы живем. И поэтому как бы чеченцы не националисты, и все, что обсуждалось сегодня в эфире, это полная чепуха. Это уже ничего из подобного, что говорил Тумсо, что говорили эти, что мы не выдаем, это полная чепуха. Выдаем. Но вот я как националист знаю, что чеченец не выдает. И если она вышла замуж, она не чеченка. Она приобщилась к другой культуре. Она имеет на это право. И для этого мы, как вообще чеченская культура, дает ей полное право. Это проблема семьи и воспитания. Мы как бы за это не отвечаем. Но
по факту, если она ушла, то я говорю по факту. Потому что чеченец это не кровь. И надо же тоже понимать, что такое национальность. Там, у тебя отец, там, его звали украинец. Ну, 500 лет или еще что-то там, его, как его называли бы? Какому-то феодалу. От имени феодала там. Или в России какой-то там холоп. Имя дворянина своего. Не говорили же русские, не говорили же украинцы. Не было же национальности, таких понятий. Были какие-то племена и так далее. Это только в 19 веке все формировалось. Национальность, нация. Вообще термины эти придуманы. Кто такой еврей? Это тоже до сих пор непонятно. Религия это или национальность это. Кто такой израильтянин? Непонятно. То есть это сложный вопрос. И тут надо более подробно, более углубленно с изучением этого вопроса подходить к этому. Я хочу, чтобы то, за что, считая достойным иметь свое место под солнцем, погибали поколениями мои предки, не превращаясь в каких-то холопов, не ассимилируясь, не поддаваясь турецкой ассимиляции, хотя их Тимур там, тысячами и тысячами, горы трупов, 90-80% народа нашего уничтожил. На равнине нашей основал новый народ тюркоязычный, кумыки. Я лично, например, как националист, хочу то, за что вот эти мои предки противостояли, уходя в горы, испытывая все эти невзгоды, не хотя отдать свое лично. Я хочу, чтобы это стояло под солнцем вечно, пока существует эта земля. Все говорят, да, Россия, зачем нам мир без России? Придумали ядерные бомбы, да? Они себя настолько великими считают, что если, прикинь, на них напали, и они типа имеют право уничтожить мир, типа без них мир не пойдет дальше. Они настолько особенные, типа, с ядерной бомбой. Так зачем мне мир, в котором не будет чеченцев? Но у меня нету ядерной бомбы. Что у меня есть? Это вот так искать какие-то инструменты, какие-то места, чтобы как-то выживать. Если бы у нас была бы ядерная бомба, я сидел бы там, не знаю. Если кто-то на нас нападет, то хрен этому миру. Зачем этот нахрен мир без чеченцев? Так все говорят. Вот поэтому я хочу, чтобы это сохранилось. А для сохранения этого надо как-то... Чтобы были люди, которые это будут продолжать, развивать, потомству передавать. И для этого нужны обе стороны, потому что без обеих сторон воспитать чеченца, даже имея обе эти стороны, сегодня единицы рождаются, воспитываются чеченцами. Полностью исламизация, ассимиляция идет. Имея и отца, и мать чеченца. И притом туда еще привести какую-то русскую мусульманку, или выйти за какого-то русского мусульманина, какой чеченец там будет воспитан? Если она выйдет за чеченца, у нее не будет ребенок чеченцем. У нее будет какой-то Мухаммед, а его сестра какая-то Хадиджа Айша. Тут как бы весь мир должен... тут как... Бывают же в мире исчезающие виды. Да? Есть там разные рыбы, растения, птицы, исчезающие. И цивилизации что делают? Образованные люди что делают? Они пытаются их сохранить. За убийство, за охоту на них сажают человека в тюрьму или штраф дают. То есть
создают инструменты, чтобы сохранить этот вид, потому что это наше общее наследие, это наш общий мир. Вот точно так же цивилизованный мир сегодня должен был быть вот так, пытаться сохранить чеченский вид. И любого, кто посмотрит на них неправильно, осадить как-то. То есть тут такая ситуация. Но вот эти все, которые вот эти движения делают там, Чеченко, мы особенные, ну не они должны об этом говорить, они уже полностью ассимилированные. Но есть шанс, конечно же, их вернуть. Чем мы и занимаемся. Мы хотим сделать из этих людей, вот вся наша цель, вся наша деятельность, это направлено, для того, чтобы из бусурман сделать чеченцев. Чеченцем не рождается, чеченцем становится. Нам сегодняшняя картина это ясно и четко показывает. А национальность – это привязка к гражданству. Нету сегодня никакой чеченской национальности, ингушской национальности, потому что у любого в паспорте написано «гражданин Российской Федерации». И если вы посмотрите, что такое национальность, то увидите, национальность – это привязка к гражданству. Юридический аспект. То есть, какому гражданину? Например, ты этнически можешь быть там итальянцем или еще кем-то. Можешь поехать в Америку, получить гражданство американское. И по национальности ты будешь американцем. То есть, это означает, что твое гражданство, оно американское. Но в России все как бы перевернуто, как мы понимаем. В России есть русские, есть россияне. Но на других языках Russian и Russian это то же самое, что россиянин и русский. Это только в российском языке есть различия. Россиянин, какие-то русские. Любой гражданин Российской Федерации в мире, проверив его паспорт, его назовут русским. Руссиян ему скажут. Ну да, он как-то будет там каким-то в бытовых отношениях как-то пояснять там, мы чечен или еще что-то. Но по закону в аэропорту или еще где-то по его паспорту он будет восприниматься как руссиян, то есть русский. Его национальность это руссиян. И все, кто выступают там на Олимпиаде и так далее, они Russian fighters, русские бойцы. Поэтому как бы в России все перевернуто, и типа, кто ты по национальности? Я чеченец, я осетин, национальность. Вы все по национальности русские. И вся армия российская, она Russian Army. Russian Army. Понимаете? Поэтому тут как бы сложный вопрос. Нужно... Я недавно только тоже изучил это как раз в прошлом эфире об этом. Позапрошлом эфире. Собрал весь этот конспект, в Телеграме его тоже выставил. Насчет всей этой Карпенко, не Карпенко этой темы в этом эфире. И конспект в Телеграме в PDF-формате тоже можете. Если вам нужно все ссылки, источники и так далее, ознакомиться. Вот такое вот дело. То есть мы тут типа крутые, гордые, мы не выдаем, но это же, я просто не нахожу слов, как это объяснить. Но это неправда. Все, о чем мы говорили сегодня, все, о чем мы смотрели, о чем шла речь, тема, она пустышка. И создана она Абу Саддамом Шишани. Пустышка.
видео? Да, правду говоришь. Да, правильно ты говорите правду. Еще я понимаю, что вам можно все в Чечне. Вы все можете купить. С ними тяжело говорить о истории, потому что он себе диплом купил, у этого не было денег, у тебя не было денег. В школу он вообще не ходил, да? Был только в первом классе. Это наперед. Трейдер. Был в первом классе, ему дали аттестат, что он отучился. У него не было денег, потому что замечательная страна, в которой бесплатного обучения нету, а денег у него не было. Но с воспитанием тоже знаки вопроса, потому что якобы святое – это мать. Да. Ну вот он, пример. Его дали в 3 года. Во сколько? Во сколько тебя отдали? Угу. Да. 3 года. В 3 года его отдали. Как же? Да. Короче, напишите в комментариях, если есть такие комментарии, куда можно написать. Все, аллилуйя. Что вы поникшие такие? Ну, надо было разобраться с этими историями, потому что мне там пишут. Про это видео? Да. Ну, я вам сказал, но надеюсь, там, когда там глава республики, ну, если он даст приказ, по-любому сразу обмен будет. Но мы рассчитываемся на это. Почему он должен дать приказ, если уже объявили вас предателями? Кто-то должен сказать, что вы уже не предатели? А тогда, получается, все русские, и мы все предатели тогда. Да русским я специально читал. Русские должны сидеть, и к ним не надо пускать красный крест. Это нормально у вас. Вы же в России. Ты гражданин кого? Чего? Российской Федерации. То есть ты кто? Узкий. Но забрали кого? Забрали срочников. Забрали ФСБшников. Парма. Да, Сацин. Вот это было что-то правильное, да? Ты гражданин чего? Российской Федерации. Значит, ты русский. Еще раз. Самое правильное, что во всей этой ситуации. Но мы рассчитываемся на это. Почему он должен дать приказ, если уже объявили вас предателями? Кто-то должен сказать, что вы уже не предатели? А тогда, получается, все русские, и мы все предатели тогда. Да русским я специально читал. Русские должны сидеть, и к ним не надо пускать красный крест. Это нормально у вас. Вы же в России. Ты гражданин кого? Чего? Российской Федерации. То есть ты кто? Узкий. Но забрали кого? Забрали срочников. Забрали ФСБшников. Знаешь почему-то? Я вас просил напомнить. Потому что вы сильно уже русских даже достали. Потому что вы тиктокеры. Вы не воюете, вы случайно попали в плен. И русские мамочки там, наверное, возбудились. Что только попробуйте сейчас опять забрать чеченцев. Наверное, мне так кажется. И вас чеченцев до в плену. И со всех уже не сделать киргизов героев. До последнего отстреливался, убил 45 F-15 или что там, F-16. Ножиком в прыжке. Ты Хаммерс убил хоть один? Нет. Ну, убил бы, был бы герой. Саралиев бы тебя на джипе встретил. Вопросов нема как? Да. Думаю, все уснули. На сегодня хватит. Нет, Пармат, я не уснула. Я еще здесь, и я очень внимательно все слушала. Такие люди не должны ходить на войну, а сидеть у мамы под у юбки.
Я Полностью понимаю согласен. вопросы на военные темы, которые задавались, но даже вопросы, скажем так, личного характера. Да, да, полностью согласен. Там помогать маме, но нет у тебя там или воинственности, или жестокости, или еще чего-то там, духа воевать там, другое направление у тебя там. Сиди у мамы, помогай маме, отцу своему. Да, я сидела, я их долго пыталась понять, когда вопросы шли об освобождении, об обмене, там это, себя больше. Но когда вопросы пошли более такого личного характера, который к войне не имеет, в принципе, никакого отношения, хотя бы bizim kamyalcıdırlık serçung. Кается, да. Кучу Согласен. боли, война, надо, там хаун, а как-то в таких местах оказывается сразу это. Да, да. Помалдаться, не Именно по теме дочтал. Вопрос рисовал лучше да. Халадал, что да, сона масит то знал. Военно тома барать бьёч, военно пленным орар. Личный вопрос, он хочет. Ищет тогда масит то здесь по, но свой хаттер бахандол шач о дик хаделка вей дендол. Да, да. Дуйда. Именно то ищет камел деш дуйда. И ша модер и халвей вен дендол. Хал хаделок именно благодаря этим вопросам. Свикинг хоча хин ашхоша, сотига воча, это хилтига да, ты махош хир воча, вот наха все равно кахитерсон. И какой-то таях ёлка внутри. Думаю, алейлы, бұл ты университет, я оли да. Вот бишь вообще хажи те же видео, и он так долго маситус. Вы те же видео, хошхен, и что-то на охчур меня было. Хенсербон. Ай сама говорит, мял духове жарбугаенц. Savada tam işte Harman'da видео там воду, что там ночь его işte пленница камелда цыгане стоит, лейлы ему дикры бола, да. Им все представляет, ворос цыган, масит тоже, Карпенко метта, да. Их просто догордится и ночи чинсани, но я понимаю, их камел, да, статус хельеса, мяштага хельеса, юкауш, да. Не, он Пленкервен хлапьем до это да, это сказал, вы сразу ты пять, короче, ой, я так делать, он сейчас квартбах карбуа, это все. Избила. Да, да. Да, вначале Маалар, он нам оказал услугу, лично мне он оказал услугу, потому что меня мало услышат. А он поднял именно те темы, о которых мы говорим, и большой хай от этого сделал. Благодарю его. Вот я не во всем поддерживаю его. 2-3 момента было там неправильно. Ну, он тоже не идеальный, образованный какой-то академик, не буду от него столько требовать. Ну, вполне себе, короче, делает свою работу. Претензий, в принципе, иметь не могу. Потому что я чеченец, и я виновен, что эти люди там, что не воспитал их, если их родители их не воспитывают. И также каждый чеченец в этом виноват, что допустил этого. Засунул свой язык далеко-далеко в живот, глубоко себе, проглотив его полностью. Мы сами довели это все. Так что виноваты тут только мы. Мы не жертвы. Мы волки. Если у нас какая-то оплошность, если мы где-то что-то проиграли, то это вина только наша. И никого другого. Мы не жертвы. Но по юридическим законам и так далее, мы, конечно же, за агрессию и всего того будем спрашивать. Будем судиться и так далее. Сколько мы можем, сколько мы имеем сил. Но ментально внутри себя мы не должны никоим образом считать себя жертвами и винить кого-то. Есть, да, вина того, кто там убил, воевал или еще что-то сделал нам.
На нем есть своя вина, но на нас тоже есть вина. Мы не проглядели, мы не досказали, мы не довоспитали, мы неправильно воспитали. Весь народ, если мы народ, мы должны были заниматься воспитанием наших потомков и будущего поколения. Но нам всем на это, откровенно говоря, насрать. И поэтому их воспитывают все турки из Турции, арабы, русские, еще кому-то, еще кто-то там. Уже Иран начинает там каких-то шиитов, каких-то касназани, масназани. Все, кому не лень, кроме нас. А если мы не будем это делать, то, поверьте мне, это будут делать другие. Спасибо всем за внимание.